Угу. Ибраим Олшу. Так. Безлой подтягиваться дальше. Так, Чечен Борз. Assalamu alaikum, Bashar. Bishra. Assalam. Oraya şunu. Dela, Watsuman Tundesh. Чечен Борз. Командор Яйца. Командор Вари. Командор Вари. Сонсык Даяйта в эфире вали. Ой, больше Даяйтиш. انت دعيتم. ссылки ait boş Вороне. Так, Тагана. Ой, Цажим Малца. Важно, нужно, конечно, говорю, поскольку было пожелание. Так, командор так, присоединился. Подожди, Уалейкум салам. Подписаться. Дичани ехала, вообще подписаться. Дичо эфире ушана. Уордуэна, то цауш дисой. Сегодня у нас две темы, точнее не две даже, а три вопроса, которые очень попросили разобрать. Постараемся максимально охватить, немножко иначе. Всего 5 пунктов, но сегодня постараемся максимально затронуть тему. Я думаю, что это и интересно будет, и важно будет, и нужно будет, так сказать, поскольку мы в прошлый раз затрагивали этот вопрос. Конечно же, параллельно можно будет задавать вопросы. Тематика у нас будет Нахчи или Хуриты, кто древнее? Вот такая тематика. Нахчи и Хуриты, кто древнее? Вот такой вопрос мы рассмотрим. И мне попросили немножко пояснить, или кто-то, я не знаю, видать, немножко сомневается в моем познании, как говорится, древней истока Ближнего Востока, древнюю историю Ближнего Востока. Точнее, вы помните, в прошлом эфире мы говорили, затрагивали, кто же древнее на самом деле, игики или анунаки, и вообще кто, и почему их начали некоторые люди к себе, точнее, те богохульные атеистические мрази, которые пытаются нам приписать какое-то языческое божество. Вот этот вопрос будет второй. Ну, это по желанию, честно сказать, второй будет это или первый, но я думаю, что в любом случае постараемся сегодня затронуть важные вопросы. Хисаумаду попросили также рассмотреть сегодня и сино-кавказскую семью, вопросы сино-кавказской семьи, или как называли нахчийцев в древние времена. Вот, есть некоторые 4 ряда вопросов, которые были. И точно так же сегодня очень часто многие мне прислали видеозапись, где провокатор попытался задать историю Руслан Кутаев, кажется, его зовут, в Европе, да, он очень, но в Чеченге, короче, провокационный вопрос ему задали. Тематика такая.
Но я вам дам послушать запись, вы услышите ее аудиоверсию, можно и видео, но мы, поскольку ведем свою версию непосредственно аудио, конечно, я могу включить и видео здесь. Я не знаю, как вам будет удобно, Балдык Бич. Проще вам... Я могу, чтобы было меня видно, а вы будете видеть, а вы можете говорить, чтобы не видно. И да вы тише, вот я хайшен. В Телеграме не пробовал эту тему. Кто-нибудь в курсе этого? Вообще, сохайшу тише. Шухуза дуй. Вежри, связи адуй. خیش خوب باشلام خواهم چند بیست خوش آشوف цахасм. Ну, смотрите, осетия халатё, если у нас получится. Так, соболял. Анзору кюк халуюбш. Так, разрешить говорить Анзору. Так, смотрите. Так, сейчас соболял. Салам алейкум. Валейкум ассалам. Рамтулла. Так, продолжить. Вот, допустим, меня видно. Вы видите меня, да? Правильно я понимаю? Видно меня? Да, тебя отлично видно. Ага, Да. все. Можно, то есть мы можем и в таком формате провести тоже. В принципе, Вайн, ты халуя шумдать. Так, все, оборнял. Звук отключить. Так, да. Со прямой эфирял. Давай. Так, ну вы слышали ряд вопросов. Сейчас 12 участников. Я так понимаю, что сегодня мы попробуем новую версию подключить YouTube и даже Одноклассники. Я правильно понял, Ибраим? Так, сейчас посмотрим наш супер-админ из Deutsche Welle постарается нам пояснить, как у нас сегодня со связью в Ютубе и в Одноклассниках. Ибраим, связи ауэ, хэшуэ. Чё, амоно? Так, ага. Так. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Büyük olmasıyla. Baştan tam adamlar ki çok eski подписчик oluyor. Facebook, YouTube yok Facebook и YouTube, правильно? Все тогда хорошо. В любом случае, я, значит, перепутал с Одноклассниками. Цунде. То есть мы одновременно будем вести трансляцию на Фейсбуке, на Ютубе и в Телеграме. Так что мы сегодня, если у вас есть какая-то другая, как говорится, какие-то другие вопросы, мы можем их обсудить. Но, в принципе, я считаю, что те вопросы, которые я затронул, они интересны, они очень важны. И плюс мы не отрываемся от, как говорится, для нас важного материала, от древней истории нашего народа, нашего народа. В любом случае, я ознакомлю вас с некоторыми материалами, которые ссылаются на это. И плюс ко всему, 2 новых материала, которые сегодня пополнили наш, так сказать, информационную нашу сегодняшнюю программу историческую, пополняется еще тем. Первое, это вопрос, который задали Руслану Кутаеву. Второй вопрос непосредственно касаемо истории. Второй вопрос, появился материал, полевой материал о том, что Байсангур Биноевский был на Гунибе, но это еще не все. Дело в том, что говорят, что осталась семья Байсангура Биноевского, его то ли 2-я, то ли 3-я жена, от которого пошла фамилия Байсангурова, и они проживают до сих пор в Дагестане. Появилась такая информация. Я же, конечно, сразу же связался с представителями потомков Байсангура Биноевского, то есть прямые потомки его братьев, сыновья его братьев. Как мы знаем, у Байсангура прямых потомков, по крайней мере,
по чеченской линии не осталось. Информация довольно-таки, в принципе, интересная. Она интересна тем, что Байсангур Биноев, мы знаем, это легендарный национальный герой нашего народа, Нохчи народа, и не только. Во-первых, что информативного в данной информации? Первое, что Байсангур Биноевский, самое важное для нас, что у него, что он был на Гунибе, что он был ранен оттуда, там ранен в Гунибе. Вот. И второе, то, что осталось, у него остались дети и его жена, которые проживали в Дагестане. И от них пошла фамилия Байсангуров. Материал у меня есть, я его опубликую. В данной ситуации это полевой материал, нужно проверить. Потомки же говорят, с теми потомками, которыми я разговаривал непосредственно сегодня, они говорят, что такой информации у них нет. У них есть информация, что у него были от чеченской Нохчи жены 2 сыновей, Тайр и Олхазар. Участь его мы описывали вам, я вам рассказывал в прямом эфире. Одного, хотя, в принципе, один из его братьев был отравлен, и при возвращении с высылки, не доезжая до Хасавюрта, у него началась лихорадка, и он умер. Говорят, что ему был подсыпан яд. И второй его сын дожил до 70 или 80 лет, но, к сожалению, во время высылки была проведена вазэктомия, и потомков прямых от него не осталось. Это достоверная информация, передается по преданиям и самих биноевцев, и тех, кто проживает и знает. Сам же сын Байсангура Биноевского участвовал в боевых действиях, выбивал некоторые сюли тайпы из чеченских гор, освобождая их, воевал против Деникина в Веденском районе. Это сын Байсангура Биноевского, прямой его потомок. Но от него детей не было, поскольку им насильственно, обоим братьям во время высылки была сделана вазэктомия. То есть они не могли, грубо говоря, иметь детей. А эта информация непосредственно уже передается от представителей старейшин, которые знали всю историю о Байсангуре и его семье. Имеется в виду непосредственно Крыму. Вот такая информация. Вот 4 вопроса, которые я вам затронул. Какую первую информацию хотите, чтобы мы рассказали и довели ее до конца? Мне без разницы. Вы можете по своему собственному желанию, как говорится, сами заявить, сказать, вот это нам более интересно. То есть Нахчи и хуриты, кто древнее, там затрагиваются вопросы древняя история, непосредственно про, или же про анунаков и гиков. Этот вопрос тоже был отправлен к нам. И вопрос уже современной истории, упреки в адрес чеченцев, касаемо современного там пригородного района и так далее и тому подобное. Видео, точнее аудио я вам дам послушать, точнее там видео, но я, к сожалению, не думаю, что есть в Телеграме такой формат, чтобы можно было вам его показать. В Инстаграме есть, если эфир был в Инстаграме, я бы вам его показал. Так что, или что-либо другое. Вот сейчас, в данный момент, у нас 12 участников, 12 Нохчи воинов, которые в эфире сейчас сидят. По вашему желанию мы можем рассмотреть эти вопросы. Что вам интереснее, то мы поставим в первый ряд. И, как говорится, я думаю, как раз на канале YouTube bashlam.39 live сейчас как раз тоже уже подтянутся более, уже подтянулись, возможно. Анонс, к сожалению, мы сделали чуть позже обычного, но вы знаете, я немножко приболел из-за этого, к сожалению, простите за мой хриплый голос, и приходится так поздно. Остальные по желанию могут во время прямо нажимать, отправлять запрос. Нету ни одного случая у нас и ни в Телеграм, ни в Инстаграм-канале, ни в Ютубе, чтобы я не принимал запросов или не дал слово человеку. Цундера, смело можете задавать вопросы. Упреки со стороны Ютуба, Ютуб-канала, когда начинали говорить,
типа, тянга дуаш сау духдахаш, Аллахи биллахи тала, я прошу даже, говорю, задавайте вопросы, ведите дискуссию, рассказывайте. Но есть один момент. Эфир, когда идет эфир, есть официальная версия, есть фантазия. У меня в эфире в Телеграме были представители моего народа, которые уходили далеко в область фантастики. Этих вещей нужно остерегаться, потому что здесь сидят стукачи, здесь сидят сикофанты, которые вырезают из этих наших диалогов куски и потом говорят, вот ушпич, вашу гардаршун, ваш даршун, или доносят до Сюли, до остальных то, что мы говорили. Ваймат бицар, шадыш, ценцидорша, ях, юхюш, кунхай, батшун. Я не обязательно говорю о чечено-говорящих, я надеюсь, вы понимаете. Поэтому сразу освободил или же и бывают моменты, когда начинают говорить собственное мнение, навязывать, точнее, без ссылок, то есть не на кого ссылаться, и эти вещи, они пагубные. Потому что мы оставляем видео, записи на долгие-долгие года, которые будут сохраняться в Ютубе, в Инстаграме, везде, где есть социальные сети. В ТикТоке меня, в Одноклассниках ТикТоке нет, в остальных местах везде мы эти видео сохраняем. И если завтра, послезавтра люди какие-нибудь более образованные или начнут искать, или что-то делать, чтобы нас обвинили во лжи или в клевете, вот таких вещей мы не должны допускать. Мы не должны быть родственны нордийскому племени. То есть есть нордийцы, я не хочу быть, чтобы или мой народ был непосредственно связан с этими же нордийцами, потому что мы ничем не уступаем. То, что мы говорим, я работал над этим, нужно сразу четко говорить. По моей версии, по моей гипотезе, я вот так считаю. Потому что, чтобы говорить, это более достоверно, вы должны сделать научную статью, нужно защитить, нужно подвергнуться непосредственно критике. И если вы даже этой простой критики здесь в социальных сетях не можете выдержать, значит, ваша работа, к сожалению, не имеет никакой силы. К сожалению. Но вопросы задавать нужно. И это хорошо для вас, для исследователей, я имею в виду. Даже будь это моя работа, нужно жестко подвергать, имеется в виду, реальной работе, исследованиям нужно предъявлять какие-то претензии. Я не прошу никому не подлизываться, не прошу кого-либо там умолять и так далее и тому подобное. Работа должна проводиться профессионально. Мы должны думать о будущем. Вопрос Тохума или Тохума очень болезненный вопрос. Вопрос тейпов тоже болезненный вопрос для нас. Почему как таковой? Во-первых, когда предлагаешь альтернативу, не соглашаются с альтернативой. То есть этому слову там вар, или димто с уральского хурийского языка не согласны. Но и не согласны с словом тухум, допустим. Потому что, опять же, даже если с ним согласны, кто-то говорит, это арабское слово, кто-то это говорит, что это тюркское слово. То есть использовать эти слова якобы нельзя. Другой начинает говорить, что мы его раньше не использовали. Раньше, извините меня, в 80-х, 90-х годах максимально запрещалось даже говорить о чем-либо. И вот эти рассказы, полевой материал, считались за основу сказок и мифов и говорили, что это ерунда, что нет вообще достоверной информации. Вот именно 80-е, 90-е, в советские времена некоторые научный истеблишмент, который считал предателями на нашей родины, так в то время, предателями родины, то бишь СССР, наш народ, и говорил, что мы якобы сформирован благодаря царской России, а до этого, что мы были дикарями, что мы не знали, что такое наука, образование, что письменность. Я вам говорю, Артемий Троицкий, который является, да, он является евреем, но несмотря, он очень образованный человек, то есть крутится в самых высоких кругах. Я помню, когда возникла какая-то суета по вопросу кавказца в Москве, он в своей передаче, я собственными глазами видел и слышал, он заявил, что кто такие чеченцы. Вообще до тех пор, пока мы, русские, не принесли им свой язык, у них не было своего языка.
То есть такую чушь есть, люди несут, и причем это не абы кто, это не колхозники, не деревня, это не недотепы, алкаши, это образованные люди реально считают, что до прихода них на Кавказе, что не было здесь языка, не было культуры, вот они принесли цивилизацию. Как раз-таки по разговорам того же шейха Руслана Бузуртанова с его академией норнийцев, которые сидят, он же утверждал и говорил, что Ермолов на самом деле, чеченцы должны благодарить Ермолова за то, что он построил самую большую мечеть, он строил школы и садики и принес великолепную цивилизацию и культуру на Кавказ. Это по словам того самого норнийского академика шейха Бузуртанова со своей академией. В прямом эфире он заявлял, то есть чеченцы неблагодарны, он говорит, мы должны благодарить. Вот такие разговоры ведут. Опять же, это не абы кто, там определенные люди, которые финансируют его проекты, поддерживают, не абы кто, опять же, Иса Кадзоев, Нуждин, нету его на сегодняшний день, Кадзоев поддерживал, и остальные говорили, не останавливайся, твоя работа, на совете старейшин его подняли, ты один из лучших из нас. И этот человек во всеуслышание несет такой словесный понос, и мы должны с этим, все должны схавать, и все должны согласиться с этим. Представьте себе, это какое больное воображение, как может такое говорить человек, хотя он может, конечно, наверное, ладно, не будем переходить на личности, это уже не столь важно, но мы все, весь чеченский народ знает Ермолова. Не только чеченский, даже, я думаю, и черкесский, и адыгский народ знает, отношение какое было к Ермолову. То есть вот такие моменты проскальзывают, и проходят, и они потом в быту остаются и навязываются подрастающему поколению. Я бы мог бы понять, если бы он сказал еще хотя бы Борятинский, тот, который более лояльно, профессионально подходил к своей работе. Или кто-либо другой там, после, допустим, того же Ермолова. Но нет, назвал именно того, тот, кто убил и погубил больше всего наш народ. Ну, есть вот такие есть. Ладно, я опять ухожу куда-то не туда. И какая тематика вам более интересна, из чего мы начнем? Я жду ваших вариантов. И камеру Сагушева говорит, отключить, да еще шиш, у нас стоят 5 секунд, и никаких проблем нету. Если вам как-то неудобно, чтобы трансляцию видно было, шальчан. Başlangıç yükleyeyim bu ayet. Ще вариант, я хочу максимально дайся твой ссылку, дай в своем эфире. Так, начнем, тогда давайте, с чего начнем? Я так и не понял, какой вопрос вам показался, тема показалась вам более хорошей и правильной. Про Байсангуру будет, наверное, интересно. Про Байсангура, да? Я голосую за Байсангура. Проблем. брат. А? Шейх Мансура Лец. Что интересно, да? Я из тех, кого я перечислил, шейх Мансура мы обязательно будем говорить, просто чем больше, тем лучше. Про Байсангура Биноевского я просто сегодня затронул, у нас тематика сегодня Байсангур Биноевский по пригородному району, вопрос, который задали Закриеву, упрек чеченцу. Третий вопрос, Нахи, кто древнее, Нахчи или Хуриты, вопрос. И потом последнее, это Анунаки и Агики. Вот этот вопрос, то есть наши непосредственно подсечку сделаем нашим, видать, богохульникам и атеистам, покажем, кто они есть и что, зачем они выбирают себе божества. Поэтому вот эти 4 темы. Шейх Мансура я сегодня не затрагивал, так что, если вы хотите, мы просто дайте знать. Анзор говорит, ему более интересно будет, если мы в первую очередь расскажем про Байсангура Биноевского и тематику. Кроме Анзора никто больше говорить не хочет, да? Ну ладно тогда, давайте, если так вы хотите,
мы можем начать. Baştan хорошо. Хорошо. Микрофон проверки, Шорсо. Хорошо. Так, я правильно понял, Байсангура, да? Ну, смотрите, вкратце ведем вас в тему. Вы знаете, что мы уже с 2018 года, у нас идет тематика очень большая, точнее, споры идут с научным истеблишментом о том, что... Освободилась, на связи, да. Так, и у нас с 2018 года шли войны, идут, точнее, до сих пор идут войны с Юлией, научным миром, и всем, кому интересна история Кавказа, особенно речь и сильная и больная тема – это вопрос Байсангура Биноевского, был ли он на Гунибе или нет. Я на своем канале разместил где-то до 6 и 7 ссылок о том, что Байсангур Биноевский был на Гунибе. Книги были двух дагестанских историков. Один метис, один полностью аварец, тиндинская, дидойская версия. То есть они рассказывают, это полевой материал, что Байсангур Биноевский был и прорвался с Гуниба. То есть 6-7 материалов. Патя, Бешеная, Красный Горшок, Хапизов, они полностью отрицают, само собой. И Даной, кажется, даже отрицает о том, что Байсангур Биноевский был там. Вся суть в том, что Байсангур Биноевский сказал, речь идет, они говорят, что выдумали, это из песни взяли Тимура Муцураева, имама Алим Султанова, что это всего лишь выдумка больная, ну, якобы, в их версии, что нет ни одного российского документа, что он прорвался. Так вот, я вам вкратце объяснил, это те версии, которые все мы слышали, о Байсангуре Биноевском был или нет. Появилась сегодня новая запись. Опять же, человек проводит, завтра я обязательно опубликую, человек проводит экскурсию, то ли что, я не знаю. Это новая информация про Байсангура Биноевского, мы знаем фактически, в моем случае, я, по крайней мере, знаю очень многое, потому что посещал родовое село, знаю, что их было 9 братьев, почти что от каждого брата остались потомки. Про Байсангура Биноевского я вам рассказал, у него было 2 сына, один умер после возвращения, когда возвращался, с высылки возвращались домой, точнее, когда возвращали домой. Второй дожил до 70-80 лет, что он участвовал в боевых действиях, но не оставил потомства, потому что во время высылки говорят, что царские по указу, опять же, по указу кого-то из военных высокопоставленных людей, что провели то ли вазэктомию, то ли сделали какую-то операцию или уколы, после чего у них не могло быть потомства. Вот, то ли Олзар, как я вам сказал, не доезжая до Хасавюрта, умер, остальное как бы состарился и умер. Так вот, другой информации, кроме того, что Сюли говорили, что Байсангур Биноевский хотели приписать и говорили, что он был Сюли, другой информации не было. И вот сегодня я хочу, чтобы вы услышали это видео, надеюсь, будет слышно. Адам, я хочу рассказать тебе вот про Ау Гуниб и последнее сражение Шамиля. Значит, с Шамилем воевал тут против царских войск Байсангур Биноевский. Он был без одной руки, без одной ноги и ослепший на один глаз. Ты вроде бы говорил, когда мы сюда ехали, что одна из зон Байсангура... Да, одна из зон Байсангура была от сзади Гуниба, на северном склоне Гуниба, есть село Хоточ. Оттуда была у нее жена, она со своими сестрами раненого Байсангура вынесла в Хоточ и выходила его. Еще война была не закончена. Очень раненый весь Байсангур. И еще один наиб Шамиля, я сейчас его имя не помню, с большим семейством. Шамиль его вернул тоже в Чечню, сказал со своими детьми, со своим семейством. Он был отец... Многодетной семьи. Да. Возвращайся, все,
не надо там рисковать и так далее. И вот с этим семьей и раненым Байсангура тоже вернули в Чечню. А его у нас тут тоже есть семья Байсангуровой, фамилия. Да. От этой ветки его тут есть селение Хоточ, Байсангурова фамилия. А почему никто о них не пишет? Что есть? Ну, официальные историки эту тему вообще не развивают. Так, там, битва на Гунибе и так далее, что тут происходило. Кто-то говорит, это пленение, кто-то говорит, это перемирие. Кто-то говорит, что это обманом было. Ну, видать, будут еще какие-то люди, которые... Откуда появилась фамилия Байсангурова? Фамилия Байсангурова, вот есть Хоточ, селение Байсангуровой фамилия. Это вот то, что вот она, вот эта женщина, воспитала детей. Да, воспитала детей и пошла фамилия Байсангурова. Был такой Идрис Байсангуров, тоже вот Идрис, это был Наиб Шамиля, Хиндаласский. Вот. В честь него Байсангур назвал своего сына Идриса и так далее, и так далее. Пошло это. Его сын здесь остался, и его фамилия здесь осталась по мужской линии. Это вот в народном поверье утвердительно это об этом говорят. Сами гунибцы об этом знают. Да, гунибские районы об этом знают. Так что Чечня и Дагестан, Гуниб, в частности, очень сильно были связаны с собой родственными узами и так далее. Я надеюсь, информация до вас дошла, и вы услышали этот момент, где они говорят, что Байсангур Биноевский, жена была у Байсангура Биноевского во время ранения, когда он уходил из Гуниба. Это новая версия, и опять же новое подтверждение того, что Байсангур Биноевский был на Гунибе. Вторая новость, которая говорит, что в селении Хоточ от Байсангура осталось потомство, и они Байсангурову пошли от него. Вот. Насколько достоверно или знают ли об этом сами же его родственники, этого, насколько я знаю, не знают. Мы, когда сегодня семья сразу, как поступила эта информация, отправил этот запрос, а точнее видео ему показал, он говорит, для меня это новое, что у них нет такой информации, они говорят, что у него была другая жена и что у него остались дети. Но факт остается фактом. Есть, он говорит, и гунибцы все знают, говорит, вы слышали сами, что он был там. То есть об этом. Как раз таки вполне возможно, когда начинают говорить, что Байсангур Биноевский и тому подобное, что относится к Сюле, может быть, они имеют в виду потомство, которое от него осталось, если это правда. В селении Хоточ мы поговорили с ними, он говорит, мы с тобой должны поехать, посмотреть и проверить эту информацию. Так что я думаю, что вполне возможно у меня будет такая, так сказать, вылазка, поездка в Гуниб и в селение Хоточ, чтобы посмотреть, поинтересоваться, насколько это достоверная информация. Вот. И плюс, если же, конечно же, будет возможность, мы постараемся проверить, сдавал ли кто-либо ДНК, поскольку любой потомки Байсангура Биноевского, то есть те, которые остались от братьев Байсангура Биноевский, и этот человек должны иметь одно и то же ДНК. Потому что ДНК в основе своей, как мы знаем, по мужской линии передается. То есть ДНК сегодня выяснит, являются ли его потомки по мужской линии потомками того же Байсангура Биноевского, узнать не проблема. Дети братьев Байсангура Биноевского и те дети, которые Байсангурову, которые пошли в Дагестане, будут иметь одно и то же ДНК, если это достоверная информация. И подтвердится это или нет. Само собой, это сразу может убить два зайца. Во-первых, мы сразу однозначно можем говорить, если это подтвердится, Байсангур Биноевский 100% был в Гунибе. Если это подтвердится, потому что генетические данные поменять, не записал, оставлять невозможно. То есть вот эти уже непосредственно сами гунибцы, которые говорят, что Байсангур Биноевский все-таки там был, раненый его, что его жена отвезла и еще одного там называет. Вот даже эта информация о том, что кто-то еще, речь шла о том, что среди сотня
пыталось пробиться, и 27 только ушли, это предание чеченское тоже есть. Но вот именно эта информация, то, что он с детьми сказал уйти одному из наибов чеченцев, и Байсангур Биноевский, что у него была там семья, Хуточи, вот это для нас ново. Постараемся более раскрыто эту информацию проверить, достоверность проверить. Это вот об этом я говорю. Любой момент, любая вещь, любая информация очень важна. Почему? Потому что такие вещи упускать нельзя. И они всегда должны быть первыми, кто узнает и публикует. А с документов, все, что касается документальных документов и подтверждения этого, у нас оно есть, мы делали его, и ничего в этом нового. Алла, говори. Да, сам хорошо. ДНК, сравнение, я что-то не понял, а с кем, есть ли его потомки, чтобы сравнить это ДНК? Смотри, Анзор, прямые потомки детей братьев Байсангура Биноевских, у Байсангура Биноевских, у братьев, у всех одно ДНК, так? Да, получается так. Если ДНК сданное, взятое у любого из детей братьев Байсангура Биноевского и взять от ДНК этих Байсангуровых Хуточи. Да, теперь понял. Понял? То есть здесь и здесь. То есть они, по сути, сегодня ровесники, там и там, они должны как бы, мягче они слушали, фактически, мягче целаться, но там чуть дальше. Ну да. Родственники. Все-таки у них покажет генетически, у них покажет буквально там 100-150 лет тому назад один отец, то есть одно ДНК там будет. Это и еще, да, и такой вопрос тоже попутно. По поводу могилы Байсангура Биноевского где-то в Дагестане. Это 100% известно? Да, 100% в Аухе. Не где-то в Дагестане, не в Дагестане, а в Аухе. В Аухе. Но это 100% известно, что это его могила, да? Да. Акташ Аухе. Ассаламу алейкум. Я хотел тоже один вопрос задать, но прежде чем задать именно он Агушу про Байсангуру, тоже Асабуал несколько лет уже занимает этой темой. И Донный Вах Цунцани связывал, в там нам остался связи нет, он уходил с ним на связь, и Донный отрицает, да, то, что ты правильно сказал, они отрицают. Булач Гаджиева отрицают, Шапи Казиева отрицают, он отрицает. Булач Гаджиев не только заявляет, что Байсангур был в Гунибе, он заявляет, что Байсангура 2 сына было вместе с ним в Гунибе, книги Пяха, и что Булач Гаджи является учитель Буйнаски, сессующий, признательный учитель УИЗ, который имеет государственные награды, но когда им невыгодно, он перестает быть учителем, понимаете? То есть историком имеется в виду. Учитель историка Лавовича. Так вот, в этих книгах написано именно, если мы говорим про информацию не от русских, от кафиров, а от мусульман, 2 мусульмана, дагестанца, утверждают в своих биографических книгах о имаме Шамиле. Ты третьего забыл. Книгу 2008 года, которая написала это. Да. Который потом тебя обвинили в том, что... Потом его напугали. И Равина заставили его переписать, и он уже новые издания без этого момента закинул. Старый-то сохранился. Все, у кого есть 2008 года, сохранились. Да. Этот момент. И еще, я сейчас вопрос задам. И еще насчет касательно того, что нам что говорят обычно, типа наши ненавистники, что говорят? Вы что, ребята, там, с дуба пнули, что ли? Вы что, не видели Гуниб? Вы что, с ума сошли и так далее, чтобы там оттуда вышли. Но есть официальный также документ русского солдата, который принимал участие, да, который говорил, что он знает, что несколько разбойников вышли из окружения и скрылись у Шеллера и так далее. Это тоже есть, но почему-то они не понимают факт. Есть Амад, где говорится, что им подвозили лепешки по тайным тропам Шамилю и его наибам, мюридам подвозили лепешки, подвозили некоторые оружие, точнее, то ли картечь, то ли ядра, у него якобы там была пушка одна. Ну, то есть, и потом уже
сама аварская песня есть о предательстве Шамиля, что один из сыновей за определенную сумму золота показал вот эти тайные тропы солдатам царской России, и они оттуда тоже полезли и полностью оказались в окружении. То есть для нас это как бы, мы-то знаем. У меня просто дискуссия. Ну сам подумай, если, допустим, с Гуниба невозможно было уйти, то ты мне объясни, каким образом Ахульга, имам Шамиль, прыгнул дистанцию, которую ни один современный человек со всеми его олимпийскими регалиями может сделать почти что 200 метров или 180 метров сверху вниз перепрыгнуть, и они указывают прямо точно приземлившееся ему место. Как это возможно? Если имам Шамиль мог прыгнуть в Ахульгу на такое расстояние, то Байсангур Биноевский мог заднее сальто на одной ноге делать и убежать оттуда без оглядки, грубо говоря. Потому что также с одного разряда вещей. Да, вот у меня просто дискуссия была несколько часов, там я ему сказал, номер скинь, давай поговорим, он в Москве живет сам, и, у меня дискуссия была о том, что там имам Шамиль и так далее. Но факт в том, что последнее, к чему мы пришли, то есть он к чему пришел, он мне говорит, когда у него факты закончились, я его спрашиваю, мы берем Филиппова, то есть русский источник, мы берем русский источник, я говорю, или мы берем ваших историков, чеченского того не признаете? Он мне говорит, давай на русские будем ссылаться. Я говорю, если мы будем на русские ссылаться, братан, тогда ты проиграешь, я говорю, по полной программе. Была сдача, тогда вот этот вопрос был там. И, мы решили ссылаться на Филиппова. И в конце, знаешь, что он мне заявляет? Он мне говорит, что во всех архивных документах Байсангур сам лично сложил оружие и сдался. Я ему говорю, братан, князь Милютин прямо пишет в своем доносе, то есть в рапорте пишет, при ожесточенном сопротивлении Байсангур взят в плен, то есть при перестрелке оказавшись в сопротивлении. Если бы добровольно сдался плен, никогда бы в жизни его бы не повесили. Конечно. Наказание, потому что и его сын Джамалудин описывает нрав Байсангура Биноевского, и много местной информации о Байсангуре Биноевском, который есть. И ни в одном из этих случаев, единственная есть одна версия, которую вброс сделали, что жена Байсангура Биноевского, пока он спал, залила в его оружие воду и в табли утру, когда окружили его село и его дом, что он схватился за ружье, оно не выстрелило, что он схватился за пистолет, оно не выстрелило, попытался вынуть нож, и это не смогли. Но это было из ряда такой фантастики, Дастрич фантастич. Это, знаешь, это настолько смешно. Во-первых, человек, который столько лет, тот, кто не был в его пещере, где он жил, как он жил, не знает, он должен понять. И за одну ночь, еще раз повторюсь, за одну ночь, чтобы в ножнах меч заржавел, и его не было возможности вытащить, или силы у такого воина, как Байсангура Биноевского, это нужно быть его как минимум, он должен отнести и сделать ему кемпи-сварку, там, я не знаю, или халу. Такие вещи. Может, они имели в виду, что замерзло там, образовался лед, может, это имели в виду? Какой замерзло? Он в доме, это все дома, жена сделала, они говорят. Да, это жена говорит. Это тема вся. Там вообще обратная история, наоборот. Они это выдумали, чтобы между женой, то есть жена Байсангура Биноевского была Белхту, сам Байсангур Биноевский был Бено. И нужно было между собой стравить Белхту и Беной. Эти темы делались в тот период, чтобы друг друга была кровная месть, чтобы убивали. То же самое про Зелимхана Харачоевского. Там Нинхуа Эксбатуа, сам Харачой, что он его сдали, стуканули. То есть 4 года ждали, не сдавали, а тут, понимаешь, на 5-й год они решили сдать и так далее и тому подобное. Это тоже стравливание Эксбатуа с харачоевцами пытались. Но нигде, ни в одном документе, даже в этой истории, где его сын Умар мстит, не говорится, что он хотя бы одного убил Эксбато или отомстил за своего отца, потому что это не является достоверным. Есть пару питнехурсик, которые до сих пор этой клеветной занимаются, но у нас есть достаточно информации, опровергающей это. И так делать фактически про каждый тейп.
Потом они начали говорить про Энгной и Беной стравливать, но Энгной и Беной у них не получилось. Мать Байсангура Беноевского была тайпа Энгно, а сам Байсангур был Бено. И пытались потом Белхтой взять тоже. Эта тема была, чтобы стравливать большие стейпы между собой, чтобы они все время грызлись, чтобы кто-то пришел, постучал по башке палкой и сказал: ты прав, ты не прав, разделяй и властвуй. Поэтому вот эта тема стравливания Байсангура Беноевского, якобы, что он сдался, что он этот Бобик Цамбл, я когда разговаривал непосредственно с теми, кто являются потомками его братьев, вот этот термин мы окружены, значит, и вот этот слоган, крылатые выражения, его приписывают Байсангуру Беноевский. Они сказали, что он такого не говорил. То есть это они точно знают, что это неправда. То есть они остальные версии, когда мы с ними обсуждали, я еще раз повторюсь, пешком там, где он проживал, до пещеры, где были сверху дзоды, его охраняли, где он лошадью сделали завал, и он попал в плен, как место, где его мать держали с ножом у горла и заставили его кричать с двумя его сыновьями, это место указали, как он уходил, указали, все показали, кроме одного момента, что происходило в Хасавюрте. Вот в этот момент у нас была небольшая коллизия. То есть он ударил все-таки Сюли, или же сказал, что «Ю капитан Тоси Тардац», и сам оттолкнул табуретку. Вот тут два момента у меня, по крайней мере, возникла небольшая проблема. Дело в том, что... Какую версию ты поддерживаешь? Дело в том, что мне нравится ауховская версия. Ауховская версия, говорят, чувак, который получил за это деньги и медаль, он на второй день напился за эти деньги до такой степени, что он где-то валялся на базаре в Хасавюрте, что его там настигли. И медал за то, что он это сделал. Но сами Беной, поскольку они являются они хотят более демократично так. И та версия, они оба имеют право на жизнь. Но получается, что эта версия, где он жестко сказал, но и факт то, что он получил за это медаль и получил эти деньги, которые ему обещали, ауховцы на базаре видели его пьяным лежащим. И медаль было, это факт. И через 3 дня, кажется, 2 дня они не смогли его оттуда вытащить, 2 или 3 дня. На 4-й дала или на 3-й день дала, они украли этот труп. Их было 4, 3 из них взрослые, а последнему было то ли 11, то ли 12 лет. И вот они, уходя, из них 2, и плюс по пути попавшийся ауховец были убиты, 2 успели его закопать и скрыться из ситуации. 2 или 3 остались, когда аух попал в окружение, то есть они не могли, Беной в Чечню не могли вывести. Полностью уже узнали об этом, в этот же момент сообщили, и местность окружили, и Акташ ауха, Кишнишкаха, кажется, Акташ аух. Да, Акташ ауха у нас. Там Кишень аух и Акташ аух. Что я могу перепутать, так что бях набилось. И в советское время Гуч-Садокш и в конце еще Диддо висят и цари. Это ауха большая. Уже да, дети, это метя, уже метхватный докторин. Конечно, инсам на доктор Бусига. Бойскар Беноевский, нас чуквасер, что он генхедуй, аухи вана, любовник. В первую очередь, вычханец Бойскар и Каште. Зиерти Белхбелча из ситуации у Цигая. Большой вопрос, который я хотел задать. Вот Пирогов, врач, да, который был в то время Кавказского Пирогов.
Не Это подтверждено. не версия, да? Вот Нет. он книга, которую сам пишет, он же книги пишет, что одноглазый там, он и так далее. Это неизвестно, Я да? спрашивал информацию о Пирогове, не подтвердилось. И в нашей Академии наук тоже говорят. Там идет речь о каком-то... Но что это был Байсангур Биновский, это не подтвердилось. Я его использовал в один момент, поскольку 100% мне говорили, что и Бойсхару Алир, но ни Пирогов это не отмечает. Короче, по времени не совпадает там Амр. Время, Все, понял. по времени, когда Бойсхару оторвало ногу, то есть Бойсхара лечили совсем другие. Здесь же говорится, что имам Шамиль заплатил огромные деньги, чтобы Пирогов там провел эту операцию и так далее. Там речь идет о другом наибе. По времени не совпадало. По крайней мере так. А что же касается научного истеблишмента, почему вот с тобой, Амад, со мной спорят, Сюли, что он там не был. Ты же понимаешь, что он был в Биной, точнее в Гунибе или нет, не столь важно для них. Там суть в другом, что Байсангур Биноевский не сдался и ушел. А Байсангур Биноевский один из тех людей, который поклялся при жизни до тех пор, пока имам Шамиль воюет, на Коране поклялся, что он не оставит его. У него была клятва на Коране, и он не отказался от клятвы. И когда он в Русмартане уже собирался, когда Сойгир Гендергноевский закурил люлю перед имамом Шамилем, когда имам Шамиль скачил, а это время, когда уже Малая Чечня начала отказываться. Это что обозначает? Байсангур Биноевский ему в то время говорил, что ситуация очень сложная, что наибы Малой Чечни недовольны, как он ставит во главе руководства сюлей наибов. То есть и переселение определенные общества. Там была такая ситуация. Солгир Гендергноевский, ему было он был сыном наиба, а в то время уже настолько сократилось население, ставить наибами старых, там, более мюридов, муртазеков не было возможности. И сыном непосредственно, отец Солгира был один из знаменитейших наибов Байсангура Биноевского. И вот поставили. И они знали, а люля курить в то время было запрещено. За это отрезали губы. За вырубание дерева вешали, если ты не можешь заплатить 1 рубль, тебя вешали на дерево. За выпивку месяц бросали в яму. Выкопанную там 2-3 метра. Ну, такие вот наказания были шариатские у имама Шамиля. Для всех в его имамате. Там не только, ну, там более очень жестокие вещи были, которые, кому интересно, может найти. Кстати, это тоже описывают, и не описывают, это не чеченцы. Вот. И он закурил, а они до того уже, чтобы выступить войной, они не могли, они должны были высказать свое мнение, недовольство показать. И когда был общий диван, то есть они собирались, должны были собраться, они договорились как раз. Байсангур говорил об этом Шамилю. Шамиль не услышал Байсангура. То есть, как всегда, я лучше знаю. Ну, по ходу такая там тематика. То есть, мне виднее. И когда пришли, он начал говорить, сын наиб, один из наибов, Урус-Мартановский наиб, кажется, он в то время не Урус-Мартановский, но этой области, он закинул ногу, сидя, и прямо перед Шамилем взял и закурил люля. Вскочил, говорят, имам Шамиль, в то время уже идет ослабление, между собой как бы разборки, наказывать своих сил уже не было. Если я не ошибаюсь, это то ли 58-й, вот приблизительно 58-й или 57-й года, 1857-58. Ща Гендерг нового шила, и он вскочил, говорит, что это обозначает. В этот момент он, говорит, посмотрел на Байсангура. Бойсхар должен был как бы наказать и так далее. Он был настолько приближен, настолько занять сторону своего чеченца Байсангур тоже не мог. Занять сторону имама Шамиля и наказать своих Сойгира они тоже не могли, слишком мало было людей, наибов. И он сказал, вот об этом я тебе говорил. И после чего, говорит, имам Шамиль выскочил, вместе они ушли оттуда, и больше там не было. Следующий уже сбор был в Шалях, где он
вот эту знаменитую фразу высказывал: чеченцы, вы знамя ислама и так далее, вы слышали, да? Потом он в шалях еще пришли, говорят, определенные наибы Большой Чечни, Малая Чечня уже отошла от него. А Ведено уже, говорит, вообще не пришли. Ведено уже окончательно, он понял, после этого собрал свой обоз из 14 или 24 лошадей, загрузил на него все свое золото, серебро, ткани и ушел. Стоило ему пройти андейцев, после чего он был ограблен. Вот такая вот ситуация. А вот что касается, вот да, я к чему хотел привести, вопрос касаемо Байсангура Биноевского. Не проблема в том, что он был там или нет. Самая большая проблема в том, что его высказывание, если ты сдаешься, он ушел, не сдался, причем он вел еще сопротивление 2 года. А имам Шамиль после ухода с Чечни не продержался и год. Он пошел в одно село, его там не приняли нормально, и потом, хотя говорят, они в Чохе было сильнее, место было более выгодное, говорят, почему Шамиль пошел в Гуниб, они, некоторые, по крайней мере, исследователи говорят, непонятно, почему он себя так повел, но я так понимаю, там была ситуация такая, с чем Шамиль не мог. Человек, который настолько руководил таким огромным государством, имеется огромное в том понимании, и воевал столько лет после такой империи, и когда какое-то село оказывает неуважение, наверное, из-за этого он ушел. Некоторые говорят, что там не оказали ему должного внимания, он ушел в Гуниб с Чоха. Он сначала в Чох, еще одно селение зашел, говорят. Не оставшись, он ушел в Гуниб с теми, с кем был. И достигали ситуации. Да, вопрос. Да. На каком языке общались между собой имам Шамиль и чеченцы? Изначально говорится в тех, где говорит Аль-Карахи, его собственный личный писарь на тот период, когда они убивали Губаша Гухоевского, имам Шамиль с собой имел чеченца, якобы, аварца, который говорил на чеченском, знал чеченский и знал аварский язык. Это говорит о том, что имам Шамиль не умел разговаривать на чеченском. Какие-то слова он понимал, но говорить он не говорил. Язык вполне возможно. Они использовали, все письма имама Шамиля были на арабском языке. Он использовал арабский язык. В то время на нашей земле владели спокойно арабским языком. И письмо использовалось арабское, поэтому здесь ничего такого нету. Вполне возможно, они использовали арабский язык. Они использовали. Но сами наибы чеченские, походу, использовали непосредственно свой родной язык. По крайней мере, другой информации Ассаламу алейкум. О том, что Шамиль знал четко чеченский язык, никакой информации нету. И если врет Аль-Карахи, который во время уже непосредственно вот этой поездки, когда заставляли горные общества, наказывали или нападали, заставляли их принять байат от имама Шамиля, в то время он не говорил. По крайней мере, у него были переводчики. Если можно, пошлам Ахмад Бяхмабила. Я сам являюсь потомком Наиба, то Тейпан Пешху, вот но при этом салам Ютнце, салам Утошпул Наибам, и так далее. Как у нас от отца к сыну идет пересказ, имам Шамиль, сколько я знаю, он чеченским языком владел, то есть. Владел? Да, владел чеченским языком. Смотри, вот, лично Наибам был, то есть. Не путай. Владеть языком и говорить на нем, то есть знать, человек может знать, но владеть, я еще раз повторюсь, история Чечни, его личный писарь, который до конца фактически, не до конца, в Гунибе его, конечно, не было, в остальное время был с ним, Аль-Карахи пишет, что у него был личный переводчик на чеченский язык. Это говорит о том, что, по крайней мере, ты можешь взять вот эту книгу Аль-Карахи, прочитать и проверить. Что он знал четко чеченский язык, такой информации нет. Но он понимал чеченский,
об этом информация есть. То есть он знал, потому что есть некоторые крылатые выражения имама Шамиля, где говорится, что он любил чеченские шутки. Там и так далее, там 3 чеченцев за шутки, это за это, там Кумыков за то. И вы все читали и слышали об этом. Поэтому, Аллаху алям, я врать не хочу. Я исхожу из документов. Предай, опять же, твои предки, являешься ты потомком Найба или не являешься, они могли сказать тебе, чем хаар. Да, хаар. Хаар. Слышать, понимать и говорить, свободно владеть. Это разные вещи. Поэтому понимать он понимал, но, насколько я знаю, потому что кроме этого, то есть кроме Аль-Карахи, есть моменты, где говорится, что он использовал переводчика. Башлам, а могло ли быть такое, что он использовал переводчика, чтобы каких-то ошибок, так как он, не являясь чеченцем, разговаривая с чеченцами, мог допустить какие-то ошибки грамматические, чтобы не было... Конечно нет. Единственное, он мог использовать только в одном случае. Если он хотел обмануть чеченцев, то есть показывая, что он не знает чеченский язык, а у него есть для этого переводчик, а специально понимать их. Вот этот момент можно было бы сказать. Но это должно быть настолько... Шамиль не был таким трусом. Коварство в отношении к чеченцам, еще раз повторюсь, когда он давал Чичиковой, кажется, Амад, поправьте, он интервью вроде бы Чичиковой давал, да, имам Шамиль. Если я правильно помню, когда он давал интервью ему или же во время сдачи Борятинскому, он ни одного слова плохого о чеченцах не сказал. Единственное, что я слышал от него, не знаю достоверности и подлинности этого документа, говорится, что он то ли Раевскому, то ли кому-то, когда он давал интервью, он сказал, как можно покорить чеченцев, отрывайте голову их старикам, ставьте их на штыки. Но опять же, говорил ли это имам Шамиль, или это приписывают ему специально, чтобы стравить нас, я не знаю. Но вот этот один момент есть, а в остальном ни в одном месте, ни в предательстве, ни в том, что его оставили, ни в трусости, ни в коварности имам Шамиль ни в одном документе чеченцев не упоминает с плохой стороны. А где он упоминает их как воинов, так сказать, одними из самых сильных воинов ислама и призывом, когда занимается, таких моментов очень много. Не стоит забывать еще об одном, что имам Шамиль пришел в Чечню, 3-4 человек пришли с ним, с разорванной одеждой, раненые. И когда он уходил совсем другое. После 20 лет войны, я думаю, что было понятно. Поэтому я не могу сказать однозначно, что он по грамматике там поправлял его. Или же, я понимаю, Анзар, как ты говоришь, какие-то слова, допустим, он мог не знать чеченские, и переводчика использовать его для более полноты знания языка. Но это, опять же, как пальцем в небо. Если он там 10 лет или 15 лет, не забывай, 2 столицы в Чечне, все остальное, в окружении его 3 человека. 3 человека, которые должны были знать чечен. Его поддерживают в первую очередь Биноевский, Гендергноевский, еще там 3 человека его поддерживают. И Батуко еще. Его отвозят сперва в Биной, знакомят там, оттуда отвозят в Шатой, лечение делают там, уводят Урус Мартан, там собирает Шура, Шура или Диван, собирает его, назначает его уже имамом Чечни и Дагестана. Хотя Дагестан в то время ему абсолютно не подвластен, он полностью под царской Россией, и чеченские воины уже по его указанию сюда наносят удары, отвоевывают и расширяют эти границы. Если вы думаете, что он когда пришел в Чечню, он пришел со своей кавалерией, со своими воинами, чеченцы сказали, теперь-то нас... Нет, все было иначе. Абсолютно иначе. Дагестан не был под имамом Шамилем. И поэтому разозленный, обозленный
высказывания имама Шамиля, которые достоверно подтверждены, если даже будет ворона летать со стороны Дагестана, аварцев точнее, он сказать, убейте ее. Если вы увидите муллу, который идет, или имама, точнее имеется в виду священника, который идет оттуда, ограбьте его и убейте. Эти слова есть, и они никем не опровергнуты. Он настолько... Если не ошибаюсь, пошла, его цитата была, если аварец превратится в ангела, будет лететь в небо, с винтовки стреляйте в него. Да, ну это да, есть они в газете, я опубликовал это, и в книге. Это... Это абсолютно верно. Вот как раз таки я говорю, если даже... Ну вот это момент, когда они не пришли ему на поддержку. Assalamu alaikum, Degmardo. Tün ermeyi ahber çisinest nohçi khillat aqat tün ardaga duqola nohçi chwakhilla tün nohçi motta khulla duiti tün dar khosh sakhilla nohçi ayra ma yutun down. Ашархаш, Хазла, а сегодня Ахкабах, я исхожу из того, смотрите, я не вижу смысла... Не, Сюли Астамцайна, Сюли. Я как восточная часть Чечни полностью сейчас язду, что Тепташ, Нохчи, Арбуэ, Эльпстани, Нохчи, Дешнишяз. И Тепташ сохранится, и надо побольше. До 19 века использовали арабскую вязь. Поэтому имам Шамиль Аляншхан уже до него еще за 400 лет вперед Дин Дяш Лялла Бер Шейх у Шейх Мурза Акотский вот Шендуин Абусул Дин Худуху Шадуш Маду. В то время был арабский язык. Сюлимат Цабис. Еще раз повторюсь, я не говорю, что он не знал или знал, имеется в виду, Хаарбоште Куду, Поргат, Бейцелуш, Хадуште, Киета, Кич, их болду. Эльпшимсон, Хоила, да, своего. Любой вахт Европе, Француз, шагал, что вахт он термотаем, понимаете, ими, таем что. Ачараджи, вайн не то что и вайн сюлимат цеге, церц буалбин наш, бали ногчиши. До того шер цер мубис ладуш бит хае. Но вай комат и цани дой. Меньшинство. Духолха от большинствоят. تو تون متهم شغل الدخول دق نقطة دقائق تون عاد نقطة دخول تاول داتيجا دوتو بكا on نقطة إمت حياق تون تاسويل خلا وتقاسويل خلا تون تشوف شنو خلا بس نقطة ما درست أنا وي الدوكيمنت تاع باتوردون دودات يحون ديكوردو هيز تقولنا الداغستاني أتانا هيز وين فيداليز بوشو خليات أول فيداليز نوختي خلات سخلات نوختو واتوش سخلات قرن الداغستاني بوهبش داخل ليش تدوسو ذولو داوي ترباتو سولي خلا خاصو خلا فيداليز خلا أشر خاتشي غلشي تاع فيرميني هم دوقوش دولش ده أرخيفنا داكومنت архивные документы есть, Абалин Хелара, юртист. город Дагестана, башцер духолах и ар бохумад нохчич хил духолах, مثلا нохчи матхуш хил бо в городе Дагестана, зависимый хил бо, частич хилях, я полный хилях. Муахты, сегодня Акаба, услышь, я еще раз не буду врать и не буду говорить о том, что он не знал. Но по документам, которые есть его личного писаря, лучшего одного из друзей, Улявуш, сам происхождение аварец, он говорит, что у Шамиля был переводчик. Если это правда, это правда. Если, опять же я говорю, в какой период это было? Это было покорение горной части Чечни.
горной части Чечни, то есть Шари, Шюти, и Тумкалы, Навлючкана, Тигаха, общество подчиняется Десунцел. Вахинц Бончар, он, ой, у меня один, Амо Бяхня, Телец, нет, это неправда. Южная Чечня, Южная Нохчичуа, до последнего сопротивлялась имаму Шамилю. Тут вопрос был совсем другом, там нравы и традиции были иные. То есть это все-таки Дзурджукети, это Кистети, там никогда не было вот этого понимания. Тем более, если ты даешь байат, это чуть не рабское раболепие халдиш халатига. Все не так просто, а общество горные это принять не хотели. Из-за этого Шара Абагин, то, что сожгли Шарой, загнав в башенный комплекс 24 аудитории, 27 человек, сожгли их живьем, за то, что они не покорились, или чаберлоевцев, которых наказали, или Губаши Гухоевского, которого четвертовали. То есть эти моменты, они неспроста их рассказывают. Эти моменты зафиксированы Ютина, и там говорит, что зачем ему нужно было с собой водить переводчика среди чеченцев. А чуть ли получается, что везде у него был переводчик. У нас язык один. В любом случае, если бы Нохчи знали сюли язык, они могли без переводчика обойти и сказать: Шамиль, он это сказал, или Шамиль, он то-то, то-то сказал. Еще раз повторюсь, знать он, видать, знал определенные слова, может быть, термины он знал. Но остальное он мог говорить на арабском языке. Арабский язык в то время, тем более для... смотри, Ташухадж, Саисанский, Нохчеву знал, свободно владел арабским языком, свободно владел чеченским. Почему не говорят Ташухадж, что он не знал чеченского языка? Он прекрасно знал чеченский язык. У него жены были чеченки, у Ташухадж. Имам Шамили Цазуд Нохчи Халая Сумцахаза. Шек энтршки алетин, наибши юалибал байтин. Гергел учарда гач, до конца чакболит гач. Но қима менчият, ас юат ақба, ас ицахиллатун муатсахар сабасунас. Хахилатарло. Цунхинс возвагача, имам Шамила возвагача, о цунхара хаар, вожа хаар, цун қимуат хаар, ихит оглани даъвалур бошлу. Хумша, яцадоиш. Ас юат ақба, вай цунт ахиттина, вай дейш, дейдайш хилла. Вай шпринжат бяш бац. На тот период и хажун хажна, и мун хажна, дүйч мадайс. И чох ечи, и кидик дацит, яха, цунт эманцани хаар, сюли ша цуме цухайнаха, сюли юка, нохшиш юка, цадерхил, цахалак цавак, цахаламавак яха, эйл вуй, сохар вуй, камилш садар хама, харт эман халавакну, бячеву, юшхайнаха, ويتر وين بالي ما بالنا ويلالرو الإيش تبقى لويوش حتى لا تأردو إمارتان ده تع شوغا يتعسولي بوتشة قدع بالقون عبولشة ميالوي كوك أبنا غاز قشتاني خلا ويوجري شات يعني عشبو جرجي غلغاي هيلي سولي إميتا بيدو غمكي غلغاسقي شابش غاز قشتاني خلا تعسولي بوتشة دي دواي سولي بوتشة اتحمتك بأروى ليسنا تخلى نوخششي مصلا باخ أسم لامش كوي حل علينق قوة بنق نوخششنا مصلا باخ أسم دعوة اتحمتك تاختعت بوشر ديتر مودو إلا بالله قام هلك دين شادك دين دوش دخولي تسيكشو ديح وين مهتك خليتا ويهاقو إنساني هروين يوشر رو ألا اشتخاجنو ألا دوتي تعت بوشر то есть место для отступления стратегически аудал мацарали выдаешь. Ну, Таран, Чурмат, знал он язык или не знал он язык, и на каком языке он говорил с Байсангуром Биноевским примерно. Он говорил на арабском языке с ним, само собой, или на сюле. Сюле муат штават, но почти что там над собой, зашиход ваша, теперь мат там бьехом ждите, и эшари, теперь قيخو شو ممدات хотя ومتى نقاحة سولي متى الحياة تعتدش نشتو بيودش نش ما نصفي طبعا أسي إبيرا إيردات نو مثلا دوش دوي خور نقطة شجع هدو آلها ده بوستير نقطة متاحة ملخوش قيشكي برمو الخاقوين يسولي دوشتو تين سولي دوشتو ترجع الحياة أربعة دوشلاتي بشلون ها
Арабский, да, здесь? Да, Цердубахе. Именно и бьёх дуашдари. Цердубахе. Куда ж туда? Хасил двицев душе Тамал, хави. Мелхуш. Мелхуш шакишки под хол мау хай. Ты? Пошлам, если можно, я бы добавил. Ладно, вернемся к себе сюда обратно. И тебе история чеченцев, и о Черхаджи. Я единственное, что говорю. Письменно говорится так. Если вы найдете другой источник, где говорится, что имам Шамиль владел чеченским языком, мы это приобщим к материалу и будем говорить, что он знал его. Знал, имеется в виду, знал, свободно владел, и то, что ему говорили, и то, что он говорит. Но в этом случае, еще раз повторюсь, ему вообще незачем было использовать это. В военных действиях он не участвовал. В двух вот этих сражениях он не участвовал, именно в этих балансах. Шуайб Булат Центаровский, когда в Кизляр брал, он не участвовал. В Ичкеринском сражении он не участвовал. В Даргинском сражении он не участвовал. Ах, все нохчему от стратегом хлы, ара хаец, вожа хаец, пушкшет, хедек дает. Он знал это все, но владел ли он нашим языком, я сказать не могу. Аль-Карахи говорит, что у него был переводчик. Вот эта информация. Может, знал, а может и не знал. Я не буду врать. Стопроцентно царь Сунхар Эду, на сегодняшний день, и вещи, хотя в свое время Вайчарсан и поддержатель согласен. Сюли мотха шкилар лети ашек кусом авнохченинг бит. Пошла. Америка ких дайден бог модуди. Но Россия митхил, Россия дает омма бебок, имам Шамс. Ваша сум цаето. Халбас غاز شاش حد يشتوق إذا نوع شغل مزاي ترى حد الدرخ أمريكا. Ваша сам Эрдоган сун и просто исторические личности. Не сунал этот момент, что сун астюнтеллам вейх касат деш, он дуй астюнтеллам вообще цабина. Он будет, чтобы наш он хин сам саалит. Она что националисту бошсар сайт я чую что дер. Останешь дер. Он этот амма сун герой вачон. Шейн вала и шу шей бапну. Сун это просто человек, историческая личность и не более. Для меня, по крайней мере. Вот. Киквар гитсон. Цухар аллей ваш аллей бошто. Момент черей. Из Америки, я зенери. Вот, допустим, я пример приведу. Я опубликовал фотографию. Эту фотографию официально сами сняли фильм про имама Шамиля. Что он там был. Он ли? В Америку, да. В Америку я не слышал. Да, газ, новый шел, сейчас уже секрет ну, смотри, газ, допустим, на телеканале Уютери, священник шеф, Уерца, название. Город Хартин Кех, Царьград, видите, телеканал Царьград. Царьград, на канале Царьград официально русские источники, православные русские источники говорят, что имам Шамиль сдался в плен, что он никакое перемирие, ничего не говорится. Они говорят, он сдался в плен и так далее и тому подобное. Никто это не отрицает, Маслабас. Но эти все историки остальные... Сюльша даже признать, что Кехца, да, это даже Сюльша признать. Воях касаться дяшнуи? Да, воях касаться что. Да, и так сон сам, у нас вообще такие генералы. Воя, нас подобности. Асун Бахан, смотри, было письмо, опять же, Хунядина, вот как он ушел в Мекку, Халю Чуцери, источник. В этом источнике они говорят,
что имам Шамиль приехал на открытие Суэцкого канала в Египет. Что вот это событие, великое событие, которое осталось в истории, мировой истории, как открытие Суэцкого канала, что там был имам Шамиль. И это говорят сами дагестанские, как говорится, по крайней мере, которые предоставляли информацию о нем в этот фильме. Я взял скрин, сделал фотографию имама Шамиля. Он на нем абсолютно не такой, как его сейчас рисуют. То есть сейчас его там рисуют чуть ли не с красной бородой, как Барбоссу, я не знаю, такой здоровый, такой накачанный. Истинный ариец. Да, ну не ариец, но по крайней мере бодибилдер такой современный, знаешь, на тот период. На этой фотографии он абсолютно не похож. Они сами эту фотографию закинули, говорят, в центре, в гостях при открытии Суэцкого канала вместе с представителями турецкой династии, то есть османов, потомков османов, сидит имам Шамиль. Я сфотографировал, выделил, и в пост, где имам Шамиль, про имама Шамиля и чеченцев, я закинул его, как вот фото имама Шамиля. Ты не представляешь, какая была реакция. Сюли начали писать, Галвы начали писать, да ты нацик, ты оскорбляешь, ты даже фото подделал имама Шамиля. То есть они не знают, что они сами это, что я его взял с этого документального фильма. То есть в документальном фильме это фото указывается. Я лишь только увеличил его, где он сидит на стуле. Сами их источники говорят, они не знают, говорят, ты подделал, это все фальшивка, ты его ненавидишь, потому что он Гарри Вози. Да, им да, шесть годишь, да, царизм. Не, я имею в виду от чего. Фотография его есть, если это правда, если он на открытии Суэцкого канала. То есть этот фильм сделан при поддержке Министерства культуры Российской Федерации. Я тебе об этом хочу сказать. Да, да. То есть они сделали этот фильм. Если этот документ правда, что он в Америку написал, ну, значит, и эта фотография правда. Я, возможно, написал, возможно, я не буду отрицать. Нет, эта фотография неправда получается. То дает мне фотографии. А почему? Нету никакого опровержения. Фотографии, причем тут обычно да, российские новости, солдатство, туда это кетин, почерк, гойчер, духозъязный почеркер, американский модель. Почему фотография подделки вчера же? Не твой, ты что-нибудь сравнить ты чбарасом, причем тут он, нет, я тебе поясняю о чем. То, что ты сказал, на официальном канале же показали это, правильно? Да. И я думаю, что на официальном канале, если это, по крайней мере, маломальский, там, не ТВ-3 или РЕН-ТВ, где показывают ящериц подобных людей, то если это официальные новости, может быть, и написал, хотя в каком году он это сделал? Причем тут американцы, против кого воевали? Американцы... Да, у меня тоже такой вопрос появился. Государство Америка вообще, оно буквально 200-250 лет тому назад вообще... Аляска, царь, юэч, тасал, царь, не остыч, кшхил, штерды, да. Царстыч, кшхил, хакер, арж, дадел, хакер, чуту, хакер, царстыч, кшхил, царь. Хакер, кепек, давай, елля, даю, дал, что настолько смешно, почему это рассказывают сегодня многие ученые. И она была русской, Аляска была русской. Ну, по тем временам это вообще были такие смешные деньги. Но людей, которых там нужно было застолбить, финансово просто уже империя российская не тянула борца. Хотя это считается расцветом, пиком считается Российской империи. Настолько, то есть это Аляская территория, она принадлежала... Аляском сайгер эльдрестам, между русскими и американцами не было никогда войны. Английский шпионаж, их связан Мелдичи, Кавказ. Ну вот в этот момент я тебе скажу одно. Есть в советское время статьи, где написано, что имам Шамиль был английским шпионом. Вот такая статья есть. Да, вот Мухтар через англичан или через шпионаж, Мухтар они привлекли до имама Шамиля. Этого не знаю. Я про него
такие вещи не знаю, ваша Бяхма была. Цаво, что. Ну, Англия, Америка это разные государства. Да, просто-напросто Америка в тот период вообще ноль была. Это какая-то дыра была. Англия в то время была великим государством, сверхдержавой. Вообще-то считается, что Америка это всего лишь отпрыск Великобритании, хотя официально открытие... Британская империя, хули это... Это Британская империя, ты перепутал просто. Возможно, с Британской империей он написал, может быть. Или Британская империя, что ли, да. Да, наверное, Британской. Америки точно нет, потому что Америка... Да. Это, возвращаясь к теме Байсангура, и потом я вопрос задам. Письма князя Борятинского, барона Врангеля, Милютина, князя Великого, статья Казубского, русский архив, 1896 год. Там приводится, 17 сентября того же года, 1860 года, князь Меликов писал Милютину: «Последнее пребывание в Тимир-хан-Шуре сына Шамиля Кази Магомеда сопровождалось такими обстоятельствами, которые заставляют жалеть, чтобы на будущее время ни он, ни его брат не были уже присылаемы в Дагестан. По крайней мере, в течение нескольких лет, пока все то, что мы предполагаем сделать в этом крае для окончательного упрочнения в нем спокойствия, приведено будет исполнение. Первым случаем, вызвавшим усиление надзора за Кази Магомедом, было то, что когда он узнал Хажла о восстании биноевцев под предводительством тамошнего жителя Байсангура, то сказал своим домашним: «Жение их, они ничего не в состоянии сделать против русских. Мусульманам же грешно драться с восставшими за свою веру. И если бы кто из близких мне людей вооружился против них, то да поразит его первая пуля. Я вас очень люблю, но если вы будете убиты против Байсангура, то не стану жалеть об вас». История Дагестана, новые показания Шамиля. Вопрос. Этот Кази Магомед, он был, наоборот, за Байсангура, то есть то, что он поддерживал его, или как? Если сын Шамиля Уи, он был против того, чтобы Шамиль сдался, или как? Я бы не сказал. Его взять написал, отсюда фамилия, длинное какое-то название его взятия. Он говорит, что первым, кто пришел к Шамилю, но у него просто детей было, я не знаю, в окружении сколько у него сыновей было вместе с ним, но факт остается, что его взять Али Хуертин, но тоже историк его, тоже Шамиля, он говорит о том, что он взять именно прямой, взять имам, он говорит, что первый сын, кто пришел и сказал Шамилю сдаться, это был его собственный сын. А Шамиль якобы хотел сражаться, он хотел сражаться, но сын его пришел и сказал, что мы должны сдаться. И тут, говорит, отец сказал: как ты смеешь, короче, там описано, этот момент есть описано. Я ссылку тебе как-нибудь найду, эту книгу тебе скину. И он говорит ему: ты должен сдаться, как можешь ты мне говорить такое, короче. Факт остается фактом. Он вскочил, он хотел выхватить меч и сказал: ты делаешь, что хочешь, но я больше не буду сражаться, я буду... И в этот момент, говорит, имам Шамиль уже окончательно паник, потому что виной тому, что я сейчас делаю, если цитировать чуть ли не слово, являются те, вы, которые оставили меня, и что он пошел на переговоры с ними. Там... А как ты считаешь, почему он сказал эти слова в поддержку Байсангура? Просто как мусульману брат, да, или как? Если он решил сдаться, я, честно сказать, какой именно сыновей это сказал, я не могу тебе. Тут, понимаешь, у них такая ситуация. Они вроде бы были отданы аманаты Российской империи. Потом они учились в российских военных училищах высших. Потом они становятся турецкими генералами и воюют против России. Там такая Санта-Барбара, сколько у него сыновей, как они... Там один умер, у него более Шапи, Джамалдин остался, другой. Я не могу понять. То они воевали с российской стороны, потом они переходят все на турецкую сторону. Все его сыновья заодно были, то есть за сдачу, или были те, которые сочувствовали? Я так понимаю, что были те, которые сочувствовали. Там не одинаковое мышление у его детей и сыновей. Но опять же, есть момент, я вам обещал его. Давай сделаем так, в пятницу обязательно приходи в эфир, я тебе покажу всем один промежуток фильма. Фильм называется «Дети».
сыновья имама Шамиля, кажется, не дети, а сыновья имама Шамиля. И вы поймете, что там некоторые люди конкретно даже говорили, что забрали и воспитывали царской России, чтобы они убивали чеченцев. Именно вот в таком формате. Зафиксированный исторический факт. Я вас ознакомлю с ним. Верить в ваше дело, не верить в ваше дело. Фильм не чеченцы снимали. Фильм при поддержке Министерства культуры России снят на документальной основе. И там один из сыновей именно забран для того, чтобы он призвался даже воевать против чеченцев и так далее и тому подобное. А высказывание в адрес имама Биноевского, храбрость его, говорил его сын Джамалудин. И он говорил, как раз таки, я думаю, и вот именно то, что ты говоришь, это слова его сына Джамалудина, если я не ошибаюсь. Почему? Потому что он высказывался об Байсангуре Биноевском, что он храбрый, несгибаемый, и что он не сдастся, это бесполезно. И тот, кто его там предаст, ну, не забывай, что после сдачи, ну, или пленения, ладно, после пленения имама Шамиля, Байсангур Биноевский воевал 2 года еще. А это не максимум, с учетом того, что у него... 60-62 года. Да, его провозгласили имамом, Байсангура Биноевского провозгласили. Да. Об этом я тоже узнал позже. Я думал, что он наиб, и все. Я думал, там, небольшой кучкой. А он был имамом провозглашен. И через 2 года человек только, как говорится, после того, как последнему брату отрубили голову, 8-му брату, Байсангур Биноевский сдал. Последний, кому отрубили голову, был Эльжа, его брат. А кто был тогда последним имамом Чечни? Считается, что Алибек Хаджи Зандакский. Эльбек Хадж. Это реально? Официально и реально считается последним считается, что был он. Но сейчас уже появились такие названия наибу. Гацинский, Мацинский, я слышу, что или мобисла, что это сразу башил. Не Узун Хаджи Нохчеваться, что он, и Гацинский Нохчеваться, что он, хотя они получили здесь убежище, поддержку, а с Нохчичабыш, Эльбек Хадж Зандха, ихала последний имам. В 1870-м, кажется, или 77-м. Os Байсангура лятишься, кино яка, да, мы верим, да, он... Не бей по больному. Амат, опять бил по больному, опять бил по больному. Кино عادي هو غلصهم. Не, да, например, Соли Саала Пергетин, сюда шугана, Сакино Гина Рюшин, за что Уильям Волос, актер. Храброе сердце. Даёшен, мозги это не. Сколько раз его показывали, когда... Да. Я прекрасно помню. Вот я тебе хочу пояснить, чтобы было, как бы не отходили от кассы, чтобы ты дальше не продолжал. Фильм будет иметь такой же эффект, как и Уильям Уоллес, без сомнения. Но проблема в том, что в головах людей, особенно стукачей и подлых, коварных людей, это выглядеть будет совсем иначе. Почему? Это просто история, от нее никуда не денешься. Нет, братан. Ты не знаешь идеологического. Там такая мощная идеология, что... Как тебе сказать-то, а? Ну, никак ты это скажешь, как бы ты не хотел это сказать. Я знаю я читаю твои мысли, считаю, что я читаю твои мысли. Тогда, если ты читаешь, не заставляй меня транслировать эти мысли в эфир. Бажлам. Вот один, например, смотри, мне пишет. Амон, собордился, минута. И ночью история, ничего, чечен история, ничего. История чеченца. История Чечни, ничего. Сейчас, найдет, я на уэлек, ничего. Вот, куча ватинц. А получается. Команду, он что, не пока он что-то начал говорить, аси Анзорс Амад Сиовца, Ачерхаджиси, Царь, он что-то хотел сказать, это мы-то все свои, а вот он в гостях и хотел, чтобы он высказался, может, так. А то
меня ругают за то, что я не даю слово. Просто слово давать нормадации, словом дать тирмадари. Просто я знаю, вот командори и история Чечни, инсам Ачар Хаджи, еще это ребята молодые и которые сейчас вступили в наши ряды. Başlam, sağ. Hattırdığımı görüyoruz. Хат чували, хатыч сразу. Амар, Masarik salam, maşallah. Başlamıştı. İmam Şemil'in letsiyolits, istoriya letsen, kez kadar bağında olursa o proza bananla xilmegana. Из-за Шамиль изгнать буш дючхазас он маситос. То, что его там с Дагестана выгнали, вот и причин сон хундуина выгнать. Ну, хорошо, давай я тебе поясню. Это не банальный вопрос, а хороший вопрос. Раз, во-первых, его не выгнали, его выкурили оттуда. То есть, фактически, получается, сейчас эта тема приобрела новую окраску после Донова. Он поднял эту тему, что там погибло огромное, там, до 5000 бахцев, что погибло в Ахульге. Там слышал я, по крайней мере, в одном из видео, что 5000 бахцев, Ухана, 9000, говорят, из них. Но позвавшие кавалерием царя, его сторонники не подошли к нему. Он был разгромлен, окружен, и это была последняя его цитадель, где он мог скрываться. После его падения у него оставалось только одно. Или сдаться в плен, или уйти в непокоренную Чечню. Сегодня многие возвеличивают и говорят, имам Дагестана и Чечни, имам Шамиль. Ну, допустим, чеченцы воевали на стороне первого имама Гази Мухаммада. Рахимуллах олеш. Сунца сумол вац. Нейс оле, Амад. Рахимуллах оле. Вот. Потом был такой же Гази Мухаммад, который не сдался, который мужественно воевал, поднял первый, имеется в виду в Дагестане, на тот период, поднял первый меч Газавата. Второй был Гамзат Бек, не уступающий Гази Мухаммаду своей отваге и мужестве, и точно так же достойно погиб в бою на пути Газавата. И все вот эти восстания, они были локальными. И когда имам Шамиль начал назначение, собирались алимы Дагестана, и нужно было провозгласить третьего имама уже Дагестана. В этот момент один из самых приближенных друзей, который начинал со времен Гази Мухаммада, Гамзат Бека, был Ташуходжи Саисанский. Документы, дольше до архивных документов, короче. Документы у меня есть. То есть мне эти письма скинули. Благо, хоть что-то хорошее я получил от этого кумыкского профессора. Об этом говорится. Хотя Сюли, опять же, это более или менее умалчивает эту тему. Что Ташуаджи должен был быть более одиозный. Но при голосовании... Але пошлам, хаемху прикол его. Вот многие Сюли любят Ташуаджи, как кумыки приписывают. Вот самое смешное на самом деле. История чеченцев. Сундамаула, собрдятся, все. Я себе время поймал свободно сейчас по-быстрому. Все, хорошо. Я в это вышелся. Так вот, он 3,5-3,8 месяцев попадает, выбирает имама Шамиля. Ташухаджи ахдоуца далит. Бай ахдоцун. А Ташухаджи на то время имел сильнейший авторитет. Весь аух, междуречье Терека и Сулака, вплоть до Тарки, эту область, аух, и восточную часть, Гюмси, Хачелс, он имел настолько сильный авторитет. Его все знали. Айлмстахлы. Но не считая его боевых заслуг, вы же знаете, да? Сейс нарвок хажу шушонец. Он устаз ло шушонец.
Это именно тот же самый Ташухадж. Он был и воином, и религиозным деятелем, сильнейшим. Причем его религиозная деятельность распространялась вплоть до земель адыков. То есть он до адыгейцев доходил. Бусулдин Даждяш. Так говорится о нем, по крайней мере. Это исторические данные, точно, которые есть. Но один из, большинство алимов, говорят, проголосовали за Ташухаджи, но один из самых главных, его звали Джамалуддин Казикумухский, Джамалдин или Джамалуддин, из-за то ли Стундахила и имам Шамилли. Но он был одним из них авторитетных, председатель над этими всеми алимами духовными. Это, короче, первый шей асюлихила, куазланик сюлихилуез, ихилуез имам Шамиль Хуатвати. Иш дюйцы, сейчас он кишна хауни. Царь дюйча доны, киевш подтверждает ясно. Имам Шамиль от Ака Ташухаджса чуть попозже юбка цанюк, или еш бусубна хол мама дойра, гейкебеша, лизгинч царя юбка барта боя, боят ток юка бусубшнана. Хаски тарцада оли Ташухадж боят тоцу. Имам Шамиль. Через 3,8 месяцев он попадает в эту ситуацию и уходит в Чечню. Из тех 25, которые говорят люди, на самом деле не 25, если более точно говорить, это всего лишь 24 года. Имам Шамиль воюет периодически хорошо или плохо. Воюет с чеченцами 19 лет против Российской империи, царской России. А с дагестанцами он воевал 3,8 месяцев. С чеченцами 19 лет. 2 столицы в Чечне. Дарго и Ведено. В основном его самая сильнейшая охрана и муртазеки чеченцы. Хотя сегодня Сюли это не признают и переделают. Говорят, что Сюли халла. Сейчас мне прислали видео. Даной показывает медали врученные. И он говорит, больше всего медалей было вручено. Он там называет. Не чеченцев, опять же. И вот у него получается, он говорит, 4 медали. Самый больше был Даргинец Урбахцу. Второй Магомед Ахвердей, армянин, который ислам принял. И Урбахцу. И потом уже идут чеченские наибы, которые получили. Это видео, если не видели, я вам тоже его загружу. Его шишмойка. Большая часть воинов, само собой, с имамом Шамилем были нохчи. Вне всякого сомнения. Хотя сегодня это тоже уже переделывается. Шайниш Барбах. Там всего 14 тысяч. Хотя сегодня, не сегодня, а на последней встрече, где мы говорили об Ушурме шейх Мансуре, у Ахмада, один из представителей, преподавателей Чеченского госуниверситета, то есть, бывший декан, сказал, что 30 тысяч воинов было у имама Шамиля. Но я не знаю, откуда информация у него. Я по официальным данным нашел пик, где говорится о российских документах, где говорится, что пик, самый большой пик, когда имама Шамиля было больше всего воинов, у него было всего лишь 14 тысяч воинов. 30 тысяч я не встречал. Возможно, есть документ, который я не видел. Вполне возможно. Она говорит, что в пик было 30 тысяч воинов. Но мне почему-то кажется, что это преувеличенное очень количество. Если было 30 тысяч, то это нужно пересматривать. Но факт остается дока бешновчих и. И возвращаясь к твоему вопросу, от него вся территория перешла под контроль Российской империи. Они говорят, вы просто не видели документов. Там четко написано, кто, сколько получал деньги, как они их подкупали, как они смеялись над определенными обществами. Этот документ 1811 года, и вы не поверите, в этом документе официальное количество аварцев, маслабахасов, если взять аварцев, их 21 тысяча. Всех вместе взято, женщин и детей. Дидойцы там отдельно идут, дедойцы там отдельно идут. Конечно, если ты их всех соберешь, но даже если их всех вместе собрать, их даже не половина даже чеченцев. На тот период у чеченцев 187-190 тысяч. Всех вместе взять. Это до того,
как финцевый дядячо нордийский лейшец, царь Окшух сюли хакячу. Это до того, как был создан имамат. До того, как был создан имамат. Я прошу не путать. Имамат создан в каком году? В 1839 году, когда имам Шамиль появился. Потом она провозглашается, как имам Чечни, и после того, как отвоевали часть Дагестана и Дагестана. До этого, эти 3,8 месяцев, он был имамом Дагестана. Это разные места и разные версии. Прошу не путать эти вещи. Сундер, и что он вопрос? Это не банальный, командор? Но ответ такой. Когда проиграли, когда все уже тот, кто получал, он ушел в Чечню. Посчитал. И там уже новой силой, вспышкой война продолжилась. Яхмобил, что я птица. Аллах резко башла. Масана хейт. Собор делаешь, смотри. Охчуахайте ашатан. Ой, шин вашу. YouTube канал чура. Эш аноним эл. Тамо задонати дина. YouTube чура вежли тан. Активный был. И шел чунцея и отсутствие. Просто транзакция алязину. Неважно кто, но в любом случае. Аллах дал Мухаммад си анониму, да, это нашему донате один. Мухаммад ожваша Ильич Шундерес дал си дуаль. Аж гона послал ценовой канал поддержать явно. Дал лавой развиваться диль душон. Кенчки отцакать и отцадик шум не бивай аж. Беда, что любой аж яшно гона постал. Это ой направить диль душон. Дал си дуаль Бог дисна кезашка судольтил. Мичваны чечен хистори. Вопрос задать дагать вот еши. Мичавуй, гойшо не цара. Связи на он цим чуэлоне. История Чечни, Чингачгук, Я просто, он что же пошла, нам могу так периодически выходить, заходить. Периодически, Путин не учил занятых, какой у тебя вопрос? Задавай вопрос. Что ты хотел спросить? Слушай, ты стел пошла, ты еще. Ладно, ну давайте дальше. Я так понял, сегодняшнюю нашу составленный график вообще Дебери, Артин, задавайте вопросы, мы будем... Да, если можно, я просто пока не забыл. Давайте. Как это от отца к сыну, хотел бы вернуться к рассказу, как у нас рассказывают от отца к сыну. Как я говорил, что я стою по пешку, и у нас такое, там рассказывают, что как раньше было, что раньше было. Технично рекламу сделал, мы запомнили. Дальше. Да, и я помню такой рассказ, что большинство сюли, да? Они говорят со всех сюли, говорю про тех сюли, которые жили у нас, то есть в Имамате, на границах, они владели чеченским языком, то есть они и понимали, и разговаривали, то есть. И имам Шамиль тоже, вот, я слышал, что он умел разговаривать, то есть, опять же, умел разговаривать. Вот, к примеру, просто расскажу, вот мой предок был наибом, то есть, а я также расскажу, как он погиб, то есть, когда имам Шамиль был в Русмартане, обычно чеченцы звали в Русмартане, то есть, да, это мало Чечня, если не ошибаюсь. Да. И он там чеченцев сосывал, то есть, и мой предок так к нему направлялся, но там хазский шпуй, засаду сделали, так купили его, получается, стал хазар облоцом. Да, и разу облоцом. И о чем речь, то есть, смотри, имам Шамиля приютили чеченцы. Когда его в Дагестане пить хотели свои, он в Чечню спешил, чеченцы приютили, то есть. Чеченцами собрания, конференции, все делали, то есть, там, да, вот, собрания и так далее. Ну и просто, вот, например, скажу, я сам живу в Черкесии, даже я частично владею черкесским языком, то есть, вот это интернациональная ситуация. Ну зачем вы сравниваете? Не, просто пошла, вот опять же, вот между нами, да, то есть нашим тейпом, саце. Хаци. Рустам, Юсаце. Рустам, сунит цели расига. Рустам ходук вахи. Вашу дит каду ласо. Нохчи кома, шец ицани, оға цадик качествою. Асашон эфирчу дук публиковать бурасиш. Корейский, японский, самые сложные диалекты. Немецкий, гессенский, самый тяжелый диалект.
самый старый и тяжелый диалект. Дадагана, деш, дола, бельша, на 5 лучше, чем немцы. Ама ам. Олимпиад жош, аш там дуай. Вейц иц ду и дик мерч хаал. Йоин ат ду и хунд элча, вей меттер хадер махьети ван кидал метниш. Йецун дер дала, ядал и кахиег луч дол дер дала. Суна, со Казахстане, аш вочхайна. Казахский язык я знал на 5. Я лучше, чем казахи знал казахский язык. Когда я жил там, учился. Хотя, со всем уважением, слухай на нацик, что ж, в школе традейш хаквакш, о колбич оларца, не в оскорбление, это в школьные годы. Будь и бальш болчара, о колбич олар, вы колбите оли. Царшу вы чучмеки олар, ишта чучетро в школьные годы. Аси хан болшу. Я знал да, отлично казахский язык. У меня казахский язык в таблице школьной стояли 5. А это в советское время, чтобы ты знал. В то время не ставили абы как. И вот такой наш народ, чистейшим осетинским владеет, чистейшим адыгским языком владеет. Не черкесским, а адыгским языком. Чистейшим, Гудуайл. Если живут среди кабардинцев, чистейший кабардинский, балкарский, уайнтер, диллей. Ахуи, сюлищи, Не, Башлам, Аша, вот согласись, чеченский язык легче, чем сюльский. Да сами же сюли про это говорят. Наш язык легче, чем их, не просто. Аша, им в чем проблема наш язык научить? Ой, хази ирчи бош, далаха, ой, мат хазлобу. Цели более ломаный ирчбу. Но, не забывай, как говорят ученые. К сожалению, вначале было лезги, абхазо-адыгский, чеченский языковая группа была, потом грузина, там чеченская группа была. В конце концов сделали так. Нахо-дагестанская языковая группа. Нахо-дагестанская. Как я ненавижу этот термин, Башлам. Ну, я знаю, что ты ненавидишь, но уделай. Пока мы ничего не сделаем, не докажем обратное, поэтому еще раз, я понимаю, я еще раз говорю, я не отрицаю, цун хак халатарло, цахак халатарло, но цунах та биби хачпин, ва исануик ва цар хоквакс и мужин, цун диаб гочхайна хама, Мухаммед Али цун халхаца чуркю, цар портрет что шагочи, реально цун дякин 19 веке цун дякин до сурти и давьючхайна. Земля и небо разница. Земля и небо. Если сюртях эцуал пичбючлача, шулу мундхиети эцуала. Каде нохчи мат. Может хуш халатарло, может цел халатарло. Сунцаха, но ша аудалваца, дебилваца. За 19 лет амбдиекрам дуцуни. Возможно, Аль-Карахи писал о переводчике в первые периоды, первые десятки лет, пока он учился этому языку. Но شاتا نوخش نهيترن تعامل دولت ولا عامل بيس ваша хуйтренш ассайн худер мобай ачраж со хуйтренш лелина со байниш юхьетин со мехкей бух байтин со духум хинса мехкерли мехкет шой мех ал шокет шой со хатта хач тюнсане де that is хинсбол историкш Дюц и Хундюцунца, он не признавал ни одну систему, кроме теократического исламского государства имамат непосредственно, где было шариатское правление. А шариатское правление не могло ни в коем случае делиться на 2 части. То есть шариатское правление должно было быть выше, а выше у мягкого лакара вайхилищается. Оно, это понимаешь, это как огонь и вода одно и то же. Возможно это? Невозможно. Маме говорит, Башлам. Сундера, сун цаха, сун йол, олитон, сун йол отношение ко всему, ой, ногчелс дуэздел, хомо, сун йол отрицание. Я не могу отвергнуть того, что сун цахара. А может хар суном ца. не важно. Вот не все. Халыш. Цаме дерesa шпургач. Резко теман я диаго курворзо
как раз общую аллахи, он как раз вы قيتش قومه بوشي الموتن ديك ويديك تأخين بوش خلشة حلو где-то 15-20 минут назад от самого чаха. لا شت هدرتي سابرديلا هاينز коротко олон хинц لا хинц арбо букваш арбо ёздан нохчимат язюрой оле. Да. السطورة ويجروبون شو إفريش قوش إيدر تيل صندوق صدو مثلا تخنشوا وراندو تخن بولو دازنا عربو يوزنش نوخشيمات دازن وراندو إذا Генасон. Гена. ветхи полицина расхимат شيء ستار دوش دلا عربو موت عما بنا يبيشر دوش وتخن بيدا نخر إز عربو يوزنش نوخشي ما تشتير Ну, вай абач, командор, вай абач, яри абач. Аба тюк нохче, интдех алязин, мама каевс язин уна чуса, джамалдейт, юрта бяткела. Абат яздушани, абат даже нохче мата язин, цухайна язин, арбу элбш язин дуи, но абат алла цухайна, нохче деш ништани язин, сах дош моду, ёш мою и тэпташ да моду. Женщин, дольше моду. Сундера, а сенсегердующим, да, я здесь хамошу. Я знаю точно, на какую письменность использовали чеченцы в разные периоды истории нашей жизни. Без всякого сомнения, четко сохранившимися документами это арабский, латинский, кириллица, последняя это кириллица. Все. Вот эти три языка. Письменность, которую сохранили. А на каком говорили, там, конечно, есть еще и грузинская вязь, но это более древний период, и это только определенные части нашей родины. Это и Тумкалинский район, это Шаройский район, и Галанчевский район. То, что граничит непосредственно с Грузией и Молдовой. Вот там где-то использовалась грузинская вязь. В некоторых местах есть и греческая вязь. Я не спорю, что она была. Но, опять же, массово не использовали. Допустим, массово использовался устный тюркский язык, но в документальной основе не сохранился. Вообще не сохранился. Арбуай, женщ, наш абач, исна, арбуай, почему у них не сохранилось? Сахат Тардух, вот где на тюркском языке написанные документы, когда они начинают говорить, что владели всей территорией Чечни, у нас было свое государство, у меня возникает вопрос, уважаемые, а где документы? Где города, где архитектура, где что осталось? Покажите. Ваша письменность была? Ладно, хорошо, вы кочевой племен, но письменность-то у вас была? Я обычно отвечаю, что в Алтае сохранилась письменность. Алтай. В Алтае объяснил. Сондай, команда. Irti sözle sünilti da. Sünilti, وين شو يقال وين وشوالو boş nayla ya. Başlam yuvala elektron del komandor alca sesini ama. Сухай, скуй. Вон, пошла, вон. Раз, два, три, четыре, пять. Хази. Амал, Швац. Хазон, суну. Хазон, тира. Почер Хаджи руку поднимает разрешить. Сухай, шуй, Алиш. Хорошо. Разница, я жарко. У всех целокал, да, как я понял? Пошла ми связь да или. Чего ты меня тоже саморосила в моменте?
Jetzt reload Borgosh. Сажим паузу. Арби, микрофон включите, Арби, ой. Он руку поднимался, я хотел сказать. Клума обошла. Шо? ها يقول تشوش Arbi, سويت عيوة اليوم قدع يشتاق başlam. Arbi kurvatera gidiyor. Şu vakit halwa. ага حياتيش запрос حياتيش мы начали говорить про Байсангура Биноевского, и тут нас понесло, как говорится, имам Шамиль и так далее. Я даже не хотел про хуритов, про нахчисов, кто древнее это рассказать, иную версию, но вы все мы остановились на Байсангуре Биноевском и на имаме Шамиле, даже не только на Байсангуре Биноевском. Başlam. Bir wara qitawaz suq wara kha. Там это его يقول أربع شوني حقيق там تقوليش его эфир حالتيش. Я научился утятись тешсан. Что было? Посара подписаться дальше, аж подписаться дича, что нюховый эфир ёчхена, аж яшхена суна гурдари, аж яшхена суна гурдари. А в Телеграм чакиб я умеешь модацер, я аж дaldиш, дацер подписывать все. А то что так дихер за командорик дях, حقيقة чечен history ухунг, алдиз подписаться дальше, я прошу подписаться дича, вы гушхих дариш. По крайней мере, те, которые вы и что сахилла сока, важно те ночью, а что не абы кого зовем, столько же шамхрёв, что отсашись. Başlam iz Aşokin скорее чула. Я очень молодец, Telegram. WhatsApp kriegst, das mir et noch fatzen. Командор, вы ему аж дюрш даларим, он аж дюрш, шайн пойден дегму, не хич, любой темой. Здесь очень актуально. Да, мы можем говорить на современную, как говорится, проблему вещах, но так неоднозначно его мнение не хочу более само чувствую. По фильму про Байсангура Биноевского я даже удивлен, что он такой свободы не было. Да, Завгаев пытался еще в 1989 году. Поднимался вопрос, чтобы аэропорт переименовать в честь у Шурмы шейха Мансура, и чтобы район назвать заводской в честь Байсангура Биноевского. Но это осталось все на бумаге, и как бы в идеях только осталось. Я не думал, что после двух этих войн, что позволят, по сути, своей Асады Чешмуха Мааев на тот период, кем они были. Я не думал, что Иштхильду эти ситуации. И сегодня это не так просто. Но сегодня нам даже некоторым запретили, приказано забыть, фильм сняли, одобрили, чадик, да, и в конце концов, Мединский запретил. Якобы это противоречит. Кино, я уже молчу про то, что какие деньги нужны туда. Знаете, деньги, бах, телефон для эфиров, телефон, и это вариант ее чашус. Сотаранештина, который 6 лет воюет. Амады, эти хряцы подавные, эту. Про камеры мы молчим. Ладно, خطر بيت عسوي. Да. Интерес кредита сон. Тахи это он баса. Охубанда цена. Командор. 107 тысяч долларов сообща цахият киет. Он зателли кры язык. Дело гетсу именно для работы, а профессионально ты социал, что взломся, я еще ничего не понял. Есть был Android, есть был Play, но был я синься, что я кайда, что телефон может двадцать, мне его в 2018 году подарили. Прошло 6 лет, я на одном телефоне сижу. Я во время карантина месяц
месяц чурается ушел, телефон чувак, хоп-хоп, я прямой эфир, конечно, а сильно не цель, я 4 он цавулы, я же не прошу для собственного пользования. А там я сюда, когда раз залил, все, лишь тяжим телефон, а мне нужно не меньше 256 гигабайт на платформе iOS, и все, оставил бахти. Дикник, обычный стандарт у любой телки в городе, его телефон юкой. Это достойно похвалы Башлам. Оценение Атилона Яхка Докуну. Асфальтбак это в 2018 году я сперва сатуан был в Вельчхайна. Я цитуайна, цаот лоса цуо, она осталдин. С тех пор я поменял 3 раза экран, 5 раз батарею. Это бац Богом. Да, это, конечно, имеется в виду собрать с Халхоша Китар за Европе, но в Кабель больше. Но я на все купил карты, купил книги, подставки, лампочки, что кегмер сум сейчас. И то не самые крутые, не самые сильные. Сундери, что у нас 106 евро перевести, чем сумма я цигмял 500 евро ходили. Это целый 500 евро, ничего. Евро стоит 96 рублей. Почти что 800-900 евро. Да, он масик тому команду реайтин, пока разыгрывать я шо, а с конкурс юг вступить инер, но она так он не везу это модя, все que сиги добавить полбаса, уерза, хавка исламский рассрочки, он долго уже рассрочки он я, рассрочку хаяче, сашина у нас твели сон ваш شاش عرس روشكو حيسا وجيم دور درونا. صحيس وقت سو يخمن دينا شو через месяц другой этапен вы ищи тахкасун диаду сардой мокшоч нана кадек сай чуахцат проблем что шусо уж болбия шусо я зарабатываю сай цен даждос сун цатвя каршин болхан арс как ты знаешь чисто сай свой хобби юса делуши сон юшик шиком би технический юши я цари أسبق إبراهيم واس عليه وابشي ورياتي أتسبس. Башла. As يخاطر دربان هدرون يعني ديلا سم تعصب وموديل خل موديل يشوت يدقى إم موديل قزرسية ياتيش запретил латиш. Я лоша. 256 гигабайт iPhone 106 тысяч твердцев. Соит буквально кирхал. Я посту подарок еще 20 чин. Чуа больше был подписанный был. Эх, я лечу 107 106 надо я лечу елец. И все. Понял. Айкана что заблокировать собирать. В этом плане иногда у людей работа, сейчас смеха, хаях, сейчас, я шума, я хаях, смеха, дало илица. Остальное убирать. Если мы меценатам, если они не могут, любой телки подогнать они могут, а когда ты говоришь, для этого дела нам нужно, я немногим обращался, Больше вещи, дичь модели, ночью командир, модели, был. Табаркуш. Сиглш не хочет. Бажлам, ты خاطر دي تانسويج خيل سيتو زوق رماق بيك مبلا. Дочь, мастер задать диезу. سواز دعيالي تندر كمندر الشوقة ويرا سواز دعيال إيتس مات حالات عربو يوزنش نوخشي مات خياز در ليش در قوي هو الغير شورا. Прослеживается то, что сохранились у нас документы, четко прослеживаются арабскими словами, написано арабскими буквами, написано на чеченском языке Коран, для первоклашек, аббаты и другие документации, которые писали на арабском языке, которые религиозно. Использовались арабская вязь, латинская вязь и последняя кириллица. И только последняя кириллица после уже завоевания. И то, так я объясню, тюркский язык устно использовался. Документов никаких использований тюркского языка
среди чеченцев нет вообще. Никаких жейнов нету, никакого Корана нету. То есть на тюркском языке написано. Только использование арабского языка. Хотя тюрки здесь очень сильно мы владели Чечней, мы это, мы то. Да, вне всякого сомнения, экономические две столицы были за тюрками. Это Тарки, это Кизляр. То есть в основном, где они владели. Никаких аварцев в то время не было там. Имеется в виду, не имели никакой власти, ни сил, ни политической, ни административной. После они уже начали спускаться. А тюрки имели, очень странный образ. Ни те, ни другие не были высланы. У них никаких документов не сохранилось. И у нас нету этих документов. Я так понимаю, в письменном варианте использовали непосредственно только арабскую вязь, латинскую вязь и кириллицу. Других версий нет. Да, там где-то, где по границе мы жили с грузинами, использовались иногда грузинская вязь, и то не во всех местах. И находили старую посуду, это уже период, имеется в виду там 13-14 века, где использовалась греческая вязь. Я не спорю, здесь есть версия о том, что якобы представители Тевтонского ордена находились в горах Кавказа. Это предание есть, вы слышали, здесь была в области Галанчоша была та самая святилище, в котором было 4 выхода, где находились там тот самый Тевтонский орден, но после чего он был уничтожен, они были изгнаны, и небольшая часть только осталась здесь. И на сегодняшний день, что самое интересное, хотел подметить, да, это легенда, да, это рассказ, но есть гора, которая указывается конкретно, где это было, есть место и есть легенда. И сегодня, когда начали сдавать ДНК, я не буду называть какой тип, я прошу сразу, не просите говорить меня, но у них показывают вообще какой-то европейский, я думаю, тип. Он сейчас среди чеченцев, он древний, потому что, считай, когда они приходили 8-9 века, в тот период Бяхкин-Будыш, сегодня у них показывают ДНК не дагестанский, но среди чеченцев очень такой, вполне себе европейский. Вот такая вот тематика. По языку я имею в виду. Использование... да, кстати, я соврал вам. Арабский, второй латиница, кириллица. Потом опять мы начали, во время Первой войны мы перешли на латиницу. Вы помните, да? Аттестат, Тёшелэй, там на чеченский языке было все, перевели. Потом опять перешли на кириллицу, после Дудаева уже. Во времена Дудаева мы перешли опять на латиницу, и аттестаты у некоторых сохранились с того периода. Они были написаны, писались на латинскими буквами, чтобы европейская часть могла читать, но со смыслом чеченским. Это тот, кто не знает, вдруг, чтобы знали. Или вы не учились в тот период, я не знаю. У меня был такой аттестат с волком, тонкий такой, кто не помнит, назывался Тюшалла. Написано латинскими буквами, то есть документы выдавались на латинскими буквами, чеченскими словами. Bela. Интернечва. Гинемёч мусу сени суртас. Гинемёч дон, цегой ладац, дупа боча. Сохранить не просто. Bela boşlam. It's tayfalet much o intrigue et nakayana sonitsun. Abni ona. Речку Алаличия. Сум просто говоришь, у нас очень такая дийцам халдацель. В прошлом эфире мы с АФГ Вацлан эфире, с АФГ подняли тему. Хотя я говорил там про совсем другое, он взял залез этими мелодой. Я рассказал то, что мне рассказали сами мелодоевцы, он начал говорить другое. И получилось так, что у нас он за то, что они чеченцы, а я за то, что они арабы. Поэтому не хочется никого не задеть, не оскорбить.
Я рассказываю про историю, та, которую они сами рассказывают, и та, которая есть. И цунаха возникают, вот эти казусы возникают. Он мечерхает. Это... цацпуцан дин тэп элмөтүлү цан юк абу али утешнитне да часть али дица примерно. Вот и Мабас, я вообще не говорил про Мевердой. Я сказал, те, которые вышли, сотейп нашалаться, я заволивали рачараджи. Я вот поэтому говорю, я начал писать про тейпы. И я начал писать, я двухтейпниш язык, и у меня начали возникать проблемы. Эстейпи официальную версию. Масла цуантрошолас язынирас. Сега разница тут разные. Там говорит, где-то они были жрецами, а где-то от Синтер Оша, это на Хадюлдельду. Эти обе версии существуют. Цуантар Синтер. То есть, что они были именно те, которые возрождали леса и так далее и тому подобное. Ну, и я эту тему как раз, когда поднимали, ко мне зашел парень. В директ он зашел. Он тхуахлят схуха или цусук. Я посмотрел, там у них гора все остается там в Дагестане. Цыгане столицы. Они сами здесь, в Урус-Мартане. Ну, где Дагестан и где Урус-Мартан. Потом я начал проверять, зашел во времена имама Шамиля. И там он говорит о переселении определенных обществ с востока на запад, с запада на восток. Это понятно, но это делалось еще с древней Персии. И я говорю, хуторвацию без ДНК генетики, без генетических данных я не смогу ничего сказать. Но опять же, отличие даже от J1 дагестанского и J1 чеченский разные версии. По крайней мере, так говорят сами генетики Дагестана. Я смотрел их генетические передачи целую про генетику. Ладно, я оставил, я говорю, ищешь ситуацию, откуда мне рассказывают наши предки, откуда мы пришли. Нашу версию хочешь услышать? Я одну из версий оставил, что они арабами являются. То есть оттуда пришли. Он называл имя, что Илам Дош Нахбар, царь шейх Дисна, Бусулдин Дош Хадякиндум, Бусулдин Даш Дошту, Умар бин Хаттаб, Хавиан Шхайна, царь Цанецо, переселит Динчара, душа Шелица. Это, что с южного Дагестана они перешли в область Мехлитар, сели оттуда, Диндар Хавякину, Астева, Дуду, Ас-Адитини. Больше я не трогаю. Но L3 я знаю точно, L3 следующий яйца. L3 ног чеши галыши бияется. И то галыши не у всех, а там определенная часть варства бияется. L3 чисто ногчи ДНК. Эхкейбу, лам, эхкейбу и так далее. Так, царинц, это все, эльчхайна, асюот ахкабах. В этом вопросе я вообще не могу ничего сказать. Почему? Если царь нюка, щаш царь сдать тёй ДНК, сдать и на, так, цацбеш, и что хербуция, цацбеш, ногчи хербуция, цацбеш, цигар хербу. Ну, говорит, там, иш санхайна, ой территории, иш, значит, ой буй балят, иди субер, че раньше. Так, тушень швой бу, пшав швой бу, хипсу швой бу, масла бахасам, батби швой бу. И так далее и тому подобное. Потому что есть книги, где говорится, и сами грузинские ученые говорят, что это чеченские общества, которые стали грузинами, приняли христианство и так далее и тому подобное. Но и что там войбу алишивой, яц, потому что они сами говорят, тохинс гюжи дубаца, то христианш душаш гюжи дуба. Это момент я свет христуша цацпол вежрибу, занимается тот, кто историей, начинает говорить, башла. Ой, дабл лишь маяц, ой, камма дай баца. Я что доктор хаш. Ой, таца бельч. Ой, нахуешь, ой, дабельч, дабельч, бодац. Это не так. Во-первых, они до 15 века переселились. Прошло после этого уже без малого, 9 веков, грубо говоря. Не 9, а 6 веков. Это 600 лет. Они приняли христианство. И среди них, да, когда мы говорили с грузинами, вайнха, хуша, а тига больше гюржиша, да, мы знаем, что наши корни из Чечни, олца. Ну, сами мы себя считаем, мы христиане, мы грузины.
Все, а ходят этим. Какое бы ты государство ни создал, они уже не скажут никогда, что они чеченцы. И что это чеченское общество. Так, смысл, зачем их держать? Они говорят, мы грузины, оставьте их грузинами. Сейчас гюржу больше. Ну, базар. Постепенно намекать, что сиявак мегаду, сразу целиком сиябал бас. Намекать, бахам, вот целая делегация шамир, нацики. Целая делегация. Бог создался, постепенно, да, что? Там, понимаешь, там уже другая ментальность. Да. Цан шеймуат уже гюржиник хаят. Да, вайн карьер бөл очень понятно, но вайн югоня и процесс югоня хаузал лично, то есть под натиском война цена. Ихилдар, масхирдар хайл, хохват абочер хотя бы барт балали. Хохват абочер мабас барт хоуши, арабочер ба. Если вы барт гоч балхали, если вы царебетте, не хацалуш, ни политические, ни кешки, вот цапдуй дагайте, может хазадер хабах камегер. Это, но талешти наха. Вы бош бода шпуэх боя. Вы беш лорбах баспа. Масла аух маки ашмал нохчи цен нохчиш. Барач лук дахватин, шуниадин, ахкай, Дагестан, Сюли, ахкай буш. Придурок, конченый дебил царальш. Хадюсер делда. Или панкиси ашмал нохчи шаха, грузинский нохчи буш. Иордания абочар, уж арбой бар, арбой бушинц. Сун бойс, талеш динаха, сун бойс, лет 40, 50. 50, 60, что душ, канластегон, образованный муж. И мухаджири эл, дуаш хавич, вигок и просто ненавистью всякий. Он хабсен нохчи му, не вы алакасу. Шим цахиет уж. Хабилу их ета цахиета. Раз, 200 тысяч мухаджир, без малого, Турция, 100 тысяч у вас, 110 тысяч у Амирова, без малого, ночи. Иордания 30-35 тысяч вон, Сирия от 3 до 5 тысяч вон, Израиль то ли 7 эллер, то ли 17 тысяч эллер вон, Египет, ночи бичу, забавно, мухаджиш бичу, Мисрах 2500 эллер, начался, это албон, так, Ираке, Бершинс уже хуш дать, он даже и тем шхил тига растворится. Тига цаши из рубариш, яца. Иране? Цербуал, дату сиром, да, слушай. Иран, вот it's a house, воша. Вот про Иран я не слышал. Ирак, Иордания, Сирия, Египет, Израиль. То есть в то время Израиля не было, это Палестина была. В Палестину они ушли. Израиль, и вот и Турция. Это все места, куда ушли мухаджиры. Это 5000. Ауалу 5000 ночи чунаха. Дебадем. Это посумете аж покуш. Мухи это. Я уже не говорю тебе про 500 000, которые живут в Европе. Абу Гоша Чмелбара Башлан. Абу Гоша Электа 7000 элерца саму кому до 17 тысяч. Абу Гоша ча элерца до 17 тысяч. Царь Алекс вайн был хушта, ждали. Вайн хацер Арисун, никто и не знал это до этого. Да, и что вы Иран я бы бог, и что он хацер. Ну я не знаю, пропорционально, посмотри, прошло уже, они уехали в 1850, 60, 65 года, штаба, но... Это в да, Абу Гоша Сандой будет уж Иран я хирбан, швартан. Нет, асхир хитер лобасу. Но опять же, смогу, сайн буйху, связи берлош, связи свет берлош. Иордания, Сирия, Египет, Абу Гошеринг, связи Валир и Турция. И свет связи было. А Иране свет связи цевела.
Цер закрытый мои более цер интернет каек закрытый. Может сундер заберу хилбек. Хош бёрла связи. Разные тайп нашка. Ит буквально коди халах. Шемар قطع связи вела. Суны шемар духабеш дабална маалери. Из видать юни заберешь больше. Ты духаш шем. Ну, это ночи будет у нас. Сегодня он 3 миллиона максимум беги хагул беждать. Бадик ди слаха плачевная ситуация Турция юбар Амиру 100 тысяч бар 110 тысяч хол ночи вальтига царах 10 тысяч бе ночи цависна барцу уқаров туркш хылы бар. То есть он может ночи дуйха цар ночи шеш турк что больше. Паспорт я бауло сейчас бог цар ночи уав. Нет, не ночи, любой пенации, мечтаться. Да, бог. Гимна турецкий лапит барцу, ну общее количество цубак. На государственном уровне, да, пошлам, цер подчас договориться один именно ночью и надо закон им да мечтать, походу, да, походу. Не то, что и что обязу и боятся. А мы бах. Ведь Медведев очень и закон принятый нер репатриация. Сам дух собахкич беш войны служба, адыкши вообще кезгелер. Не разрешают. Нет такого закона, чтобы они могли вернуться. Очень могут посещать своих родственников. Это он, это Рамзаз, Алла, Альба, Ойл, Хая, Бюльбелет и Орданьяниш. Вот. Но как получить гражданство и вернуться домой? Ибо оцеяла сейну. Нет такого закона. Это уже... Ну, видишь, по всему миру самая большая делегация, весь 95% вне своей родины, ашпиш, адыки. Они по всему миру живут, везде. Сабах кишьёч. Хабярче, уж бахметик бац. Весь Краснодарский край отняли, Ставропольский край отняли. Цалист такую. Майкопию 80 или 90% русские живут. Черкесия слишком маленькая. Кабардино-Балкария, у них проблемы и так между собой. У карачаевцев, у черкесов тоже проблемы между собой. империят يقول يزمي دي السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام. Башлам, дистал мегардери. Да, дистал. حاجة بشلام بيسنجور على تهم دي سوالرسو دعو تعطيب خشو حلق أوارس بوزنيرسون. Я вот познакомился на русском же языке с братом Аварсом. И когда мы познакомились, я у него спрашиваю, откуда ты? Он говорит, я из Гуниба. А вот этот вот вопрос, я сразу начал его спрашивать о том, что происходило на Гунибе. В общем, все эти события, и мы вот все эти 25, иман, ислам долуш, да, и нацизм йоч, да, то есть вот это понимание у него есть, вот это вот и прошлого, и настоящего. И, в общем, мы когда, и вот до сих пор мы общаемся, как братья, это самое, вот. И я у него в то время спросил про Байсангура. Байсангур прорыв устроил или нет? Он мне тогда, это тогда было 25 лет назад, он говорил, что Байсангур шел на помощь в Гуниб, и когда он узнал, что Гуниб пал, он развернулся и ушел в Чечню. И мы после этого постоянно, периодически, вот эти вопросы мы это самое размышляли о тех событиях. И вот он буквально сегодня, телефон, сегодня он мне позвонил, и он мне рассказывает одну историю. Он говорит, что приехали чеченцы, там спрашивали, искали. Он говорит, что у него какие-то дальние родственники с именами Байсангур. Но, он говорит, среди дагестанцев таких имен нету и не было никогда Байсангур. Айса,
Хадош не смотрела. Ты был в первой части нашего эфира? Нет. Нет? Нет. 5 минут подожди. Освободил. Да. Чтобы вы послушали, продолжите, Ирен. Запись, которую я дал прослушать, не все, походу, услышали в первой части, послушайте. Это видео я завтра опубликую обязательно, может быть, сегодня. Послушайте, и уже дальше будет вам понятно вот последняя, как говорится, информация. Адам, я хочу рассказать тебе вот про Аул Гулиб и последний Шамиля. Значит, с Шамилем воевал тут против царских войск Байсунгур Биноевский. Он был без одной руки, без одной ноги и ослепший на один глаз. Ты вроде бы говорил, когда мы сюда ехали, что одна из зон Байсунгура... Да, одна из зон Байсунгура была вот сзади Гуниба, на северном склоне Гуниба, есть село Хуточ. Оттуда была у нее жена, она со своими сестрами раненого Байсунгура вынесла в Хуточ и выходила его. Еще война была не закончена. Очень раненый Байсунгур, и еще один наиб Шамиля, я сейчас его имя не помню, с большим семейством. Шамиль его вернул тоже в Чечню, сказал со своими детьми, со своим семейством. Он был отец многодетной семьи. Да. Возвращайся, все, не надо там детьми рисковать и так далее. И вот с этим семьей и раненым Байсунгура тоже вернули в Чечню. А его у нас тут в Хуточе есть семья Байсунгуровой фамилия. Да. От этой ветви его тут есть селение Хуточ Байсунгурова фамилия. А почему никто о них не пишет? Что есть? Ну, официальные историки эту тему вообще не развивают. Так, там, битва на Гунибе и так далее, что тут происходило. Кто-то говорит, это пленение, кто-то говорит, это перемирие. Кто-то говорит, что это обманом было. Ну, видать, будут еще какие-то люди, которые будут... Откуда появилась фамилия Байсунгур? Фамилия Байсунгур, вот есть в Хуточе селение Байсунгуровой фамилия. Это вот то, что вот она, вот эта женщина, воспитала детей. Да, воспитала детей и пошла фамилия Байсунгурова. Был такой Идрис Байсунгуров, тоже вот Идрис, это был наиб Шамиля, Хиндалаский. Вот. В честь него Байсунгур назвал своего сына Идриса и так далее. Пошло это. Его сын здесь остался, и его фамилия здесь осталась по мужской линии. Это вот народном поверье утвердительно это об этом говорят. Сами гулибцы об этом знают. Да, Гулибский район об этом знает. Так что Чечня и Дагестан, Гулиб, в частности, очень сильно были связаны между собой родственными узами и так далее. Вот последнее видео. Сам гунибец рассказывает. Айса, сейчас ты можешь уже дальше продолжить. Вот я эту историю тоже слышал, но сегодня он мне рассказал еще одну историю, более подробно. Вот именно про Байсунгуровых, про этих он рассказал мне, что это его дальние родственники, и что фамилии такой, имени не было. И он тогда у какой-то дальней еще одной родственники, ей под 100 лет было. Он ее нашел, и она ему рассказала вот какую историю. Еще одна история есть. Что когда был бой в Гунибе, под Гунибом есть село Хиндах называется. И вот после прорыва, он, говорит, прорвался. Именно Байсунгур был этот человек, тяжело раненый. В этом под Гуниб же это же не только относят, целая гора, целый район Гунибский, там много селений. И вот в этом селе они его спрятали, в Хиндахе. И у него был тоже друг один аварец, наиб тоже Шамиля. Когда он выздоровел, у него, видно, либо гостил, либо был у него в доме. Когда русские оттуда войска ушли, он пришел в себя, и он видел, что его жена, его друга, да, то есть наиба, она ждала ребенка. И когда этот Байсунгур уходил в Чечню, он попросил своего друга, сказал: если родится у тебя сын, назови его в честь меня Байсунгуром. И вот от них пошла вот эта вот фамилия. Вот такую историю он рассказал мне сегодня именно. Да, теперь мы уже более подробно подошли. Видишь, как единственное
селения два разных, около Хуточубах, Ахида. Да. Видишь, здесь говорится о том, что у него была вторая жена, Бахцу, у Байсангура. Да, я это тоже слышал историю, но вот это более точно, более подробно он рассказал, что вот это вот его дальняя родственница, она рассказывала, что именно у них вот в доме он скрывался, они его спрятали, они его выходили, то есть пока русские войска не ушли оттуда. И вот поэтому, говорит, они назвали, в честь его, говорит, назвали сына, и от него пошла вот эта вот фамилия. В любом случае... Знаешь почему? Я просто сказать, я такого не слышал в Дагестане, чтобы фамилия, вот, которые идут, от отца фамилию взяли, и чтобы шли такого... У нас так такое есть, а вот у них что-то есть такое, я не слышал. Ну, я не знаю, в любом случае, вот эти имена, говорит, Байсангур и Байсангуровы, они присутствуют, но это, говорит, не дагестанские имена. И вот эта вот женщина, она когда была еще, я не знаю, она жива или нет, вот она рассказывала эту историю, что она именно произошла, но факт в том, что Байсангур, раненый, он вышел, вырвался из Гуниба и находился там раненым у них и ушел в Чечню после этого. Вот такая история была. Вот я не знаю, Аллах. Видео подтверждение вот, зафиксировать и чёдик я постараюсь это вот дословно, подробно. Айса, ты скажи или договорись, если там приехать можно подснять, потому что я связался с потомками непосредственно брата Байсангура Биноевского, а у них спросил по этому поводу. И он, подожди, Башлам, вот я доскажу, и он говорил, они, говорит, знали, что сделали царские войска с его детьми, приезжали родственники по материнской линии, да, вот, то есть, а вот приезжали родственники, ну, по матери, говорит, они расспрашивали, рассказывали, я в любом случае... Вот эти вот... По этому вопросу я тебе скажу так. Дело в том, что приезжали потомки Байсангура. Но не из-за этого. Потомки Байсангура приехали, потому что была такая сказка, легенда. Они сказали, что якобы Байсангур Биноевский имеет сам Бойсар. Не его дети, а они имеют якобы происхождение аварское. И дети непосредственно этого брата Байсангура Биноевского поехали в это село, нашли этих людей и сказали, где и когда родился их предок Байсангур, чтобы они подтвердили, если это правда. На что те сразу отказались и сказали, что это есть рассказ, но никаких родственников Байсангура Биноевского они там не нашли. И это предание и сказки опровергли. Они ездили туда, чтобы опровергнуть Часюли до Цидахай. Они поехали и сказали, и никакой сюли происхождения нету. Но я так понимаю, вот сейчас вот эта информация и то, что ты говоришь, вполне вероятно, и если у него была, то бахща резу бахцу, исцеление Байсангура была. Откуда у них эта фамилия? И была ли у него на самом деле вторая жена аварка? Или не была, проверить. Вот, чтобы удостовериться. И вот Байсангур Биноевский, ДНК сдатина, у них есть ДНК. Если они просто-напросто сдадут этот ДНК, то есть тот, кто является Байсангуром, селение Хоточтар, Убошел, рядом с Гунибом. Если они сдадут ДНК, то есть согласятся, можно проверить это 5 секунд. Бу иш бойс харитеханах, я бачиш бойс харитеханах. Да. Оген долго цао мердераса, инти бойс харвайн вицаря, мухил тагбах, он хилях. Имел долгомоен шлух, имел бирстек хила. Zusammen schwach, Hildutie shit цетил гантен. Так берх йол зуд тетергу ягитер адат яхтани хума хинти дох штати цухен мала бирс хила из хума. Так ну عزا пока самое вы цухена просто мы не знаем, но у нас есть такое со времен Чингисхана.
то, что называли в честь воина. Им хасу, войско шашицерх. Да, это сомнительно, конечно. И чего там шилмхицу? Может. Ну а сегодня Акабах все сразу ставит на свои места. Столько стоит сдать ДНК, и все будет уже ясно. Достоверно. ДНК абсолютно разные у Байсангуровых и Бойсхар. Значит, ему дали просто эту фамилию, они взяли в честь Байсангура. А если совпадение, ну и тот, и другой случай, и тот, и другой случай оба показывают то, что Байсангур Бинаевский был в Гунибе, и он прорвался. Да, да, это главное, мы об этом говорим. Они подтверждают вот эти случаи, а если они имели место быть, что опровергают все эти разговоры, что его там не было, и прорыва не было. Вот что это главное. Вот мы на этом фокусировать. İmam Şimen damız doldu dedi. Ну, после пленения это дадут. Ya, это босс. İmam Şimen предатель хилли даса признать hiç taşı koşu haradari примерно дадут. Кидыч долду канёваша, это со времен Ичкери. Это массово. Массово, да, сейчас пошло. Hiç dolin массово духа, предудаеве имам Şimen базбиш митинг шиш эн бас дудаев примерно. Готов. Если митинг ще цалал еще, Аргентина раз Здесь вализис таминотен. И имам Şimen doğru her qism bol belli Dagestani melwol şöyle çollak xulil yaqin xulil idon Ermen xulil boyzgor Gunibe xiller ito prorvatslar masa priznatishlar hiç bülbelle iş iddialı Bagdad al her bunti yoldeltilt ya. Hiç priznatishlar. Ученые, те, которые у них есть, это говорят еще с советских времен. Это началось не сейчас, это еще со времен Расула Гамзатова началось. Просто активное обсуждение социальной сети и говорить, что не было, началось с 20 века. Именно начиная с 90-х. Население, дагестанское население, жими оққозу да так духвала масал зари признаттиш бохшлюштер. Они даже его признать и ошибаются. Они говорят, что это выдумка, что не было такого человека. И до тех пор, пока мы не показали документы 19 века, они отрицали, они говорили, что это миф. Имам, то есть имам Şimen предатель Арбандор Фюттен, Бог. Предатель, там не предатель Алдати, там просто-напросто эта тема, еще раз повторюсь, я вот советские документы, когда мы читаем советских времен, имам Шамиль не всегда был в Дагестане одинаково выглядит. То есть в советское время, когда у нас был подъем, и можно было о Зелимхане Харачоевском говорить как о Робин Гуде, имама Шамиля считали английским шпионом. То есть заставляли. Расул Гамзатов говорит, что его цензура заставляла писать эти стихи о предательстве чеченцев, чеченцы как змея. Вообще принимать Демегин, да? Я про что тебе говорю. То есть эта тематика горячо обсуждалась в конце 80-х, в начале 90-х годов эта тематика поднималась. Просто уровень Шамиля по-разному значился. В то время Шамиле, издачи Шамиле не было. Впервые об этом начал говорить после Дудаева, Масхадов начал говорить об этом. Он рассказал это. Когда Масхадова это подхватили, уже дальше пошло это. Вообще, Гамзатова, имам Шамиль Тибович, могли с Байсангуром, не то, что он его предателем там называет, английским предателем. Но когда его Цуахубах сюлишь прижать, вы ему как ты ногчишь прижать виной, как ты можешь говорить такое Аль-Чхайна, а предатель, сейчас предатель, что Аргундиазина, а Шамиля английский шпион, вообще, типа, это было национальный герой Малой Расул Гамзатов. Это не абы кто какой-то колхозник говорит. Это первый человек на тот период. Первый был Даниалов, второй был Расул Гамзатов. Самый высший. митинг, шиш, имам Шамиль, Олдак, Шейх Мансур.
مسخة دوس نختش دون إمام شمل حاولت دون داغستان يحتى نبلو ولا تشخل بوقس دوي تاع جروي ويواتي خلي تاع نينترال لا دوي إمام نفس ولا ذات أقبل بوقتها جروي. Ажла, инца на сегодняшний день царь Хапизу был шаловый лишь, царь Чеченов. Цуталеш дин алило шпитан дух, бойсхар почти умахилят, имам Шамиль очень варцу. Найбихил бивать. Цуантруа шуайп цула круче вор генерал варбош. То есть царь питан дешду. Они хотят максимально принизить. То они говорили, что его нет, то хотели принизить, то хотели его назвать там бир уж больше. Допустим, Тиндинч и Хилабах, Дидойч и Хилабах, Охоту Чабучара, Хилабах. Официальной версией, официально, видео чувак, Клюшмовой, делится по-разному, сдался, он Хари Вожи. Те шесть сюлиш, юка даже бартбац. Цацбучари, герой Убах, это те, которые после династии Элицера, Нуцелханши, а Ука предатель Убах. Он дальше ханские династии уничтожил, последний уничтожил имам Шамиль Малай, потом хан Невесин. Началось все, конечно, с... حسن بكايوس إذا جنب отцел значимый самый горячий точка что холо ногче чхелю гуди бят значимый я говорит лилу шума до бо и тхельчи цгаджи важно дать бог даже. Ну га Way индиак худу, way фольклор моей, инцмарт. Например, Бойсенго, например, Гавайские острова штяхится, например, Австралия и Хилхерват, Духмет Хилхерват, например, обязательно Гуни Бион Хую и Хилчи Цагальчи Духола говорят, просто ногче Хилю, а на крайнем случае Боха, да, он видит. Не, цыга, не столько вот, не сама суть Гунибе, а хульга ханогче Хилабош, вообще хайваш мабацевиш. Хитсбит список составить и хайлаться цуюха ахульга Шамиль первый хаздаваться и вечхайн цыга ночи махала баям баинаш ас басла хавьяцол вохо ви уша духар был имам штани баин бу бойсхари бохо был вежри буй умари Ахмад Муса исва и духар был вежри шад гази Мухаммад Гамзат беккитани баин бу еще бюч маваци я кибеш бюч, цыга бюч, баш конкретно. И Гулиб, Гулиб не столько сама местность и локация, там можно... Это место, где имам Шамиль перестал уже, все, Российская империя взяла его в плен. И Цундюр Цуня, возвышенность. А Бойсхар цеви цеанара, признать цеора, цыга, вся соль в эту проблему в одном. Шамиль пошел на переговоры, а Байсангур не пошел. Идут сега, идут шаял спорно до войнюкай. Хаку сдаться дня, я айгня хуа дня. Эвогна раскишен, бойскар цеогна. Да, нет, ну Бога муду. Он же мог тоже подойти, правильно? Его мацелони, тут в этом речь идет. Идут сега. И плюс фольклор, твою музыку, имам Алим Султанов, Тимур Муцраев. Ищи Эша Люцан. Во-первых, это стало по всему, как говорится, где русский язык знает, все слушают Тимур Муцраев, начиная от Узбекистана, Киргизстана, Казахстана, без привлечения. И везде в песне говорится, и Болшик, повернись при мне кремниевый пистолет, Болшик, и мы сами быть чудищно. Ага, карна и опровергнуть тадиези. Исторически опровергнуть, исторически богдаться, и сега хилуаться, цо ишткамя цадина, царь самохалится с дискуссией, царь Губах. Это боршум йо шамилли лев ислама дол шамилли га бойсхан исрандол хум ал вахарвацар цунту ариацар боршум бош камил даш мобаиш. Иду тига уаттелдак. Там нет гунибы, ахульгай, другой юг, разницы от тига. Нет, в этом плане мы переплюнули, потому что две столицы в Чечне, вся война 19 лет в Чечне, остальное не суть важно даже. И да, твой душник, тут просто принцип Шамиль, который был таким непоколебимым. Почему? Потому что там же есть моменты в истории конкретные, где он заставил поклясться всех найбов. Всех найбов. Кто сдастся, тому смерть. Они, этот закон, они, когда приходили к Борятинске с Малой Чечни Найбш,
перемирие Далбиезер, есть места, где он сказал, что по шариату казнить этих людей. Там есть конкретный пункт. Тот, кто заговорит о том, чтобы перемирие или сдаться, все, смерть. Это слова имама Шамиля. И получается, что он сам дал указ, и в конце этим же указом он, грубо говоря, пренебрег. Башлам, ты расскажи, вот когда император спросил у имама Шамиля, как остановить войну на Кавказе, что сказал имам императору российскому? Что пока жив Байсангур, война на Кавказе не остановится. Это, я не знаю, это достоверный источник? Вроде я читал, что... Недостоверный? Это Руновский, дневник Руновского. Это там он сказал. Руновский его спросил насчет Байсангура. Биной. Пока биноевцы восстание. Руновской книги Диаблуис. Пока биноевцы, общество биноевцев находится Байсангур, они беспрекословно выполняют приказы Байсангура, и пока Байсангур жив, вам не взять как бы Аллах царь. В Байсангуре даже там есть еще другая, вторая версия, там, где он спросил, каким образом можно усмирить чеченцев. Чеченцев можно усмирить только отрезав им голову, надев эти головы на пики и поставить перед селениями. Только тогда они смогут. А император, он рассказывал Байсангура и все остальное, это уже Вайшар, Цажимац, Шега преувеличенный. Разговор Руновскому, это не разговор императору. Руновскому и Чичикова, кажется, была его, записывала его все последние слова имама Шамиля, общение было с ним. И Шутиля, Ючеш, там, императору он сказал, по крайней мере, я Там же приводится тоже этот Руновский, когда полк Черткова пошел на переговоры с Байсангуром, Гази Мухаммад принес невесте, Аляза Руновский. В обед, когда мы обедали с имамом Шамилем, зашел сын имама Шамиля, Гази Мухаммад, с Кавказа приехавший. Он говорит, сына спрашивал, ну что, какие новости там? И он говорит, полк Черткова встречался с Байсангуром. Таш Адам, говорит, как бы потом этот имам Шамиль, камень был, человек камень, он шел, вот, встречался, и Чертков предложил ему перейти на сторону российскую, как бы сдаться. И тогда этот Байсангур указал на ближайшие кладбища и сказал, они вас лучше услышат, чем я. Нет, он сказал, поговорите с ними. Они вас лучше, да. Это не чеченцы приводят. Иду, это сам, это сказать, шабар ваш, Арвола, шун Аллах резхала. Масалла. Машаллах. Руновской книги именно про шейха Мансура Своязин, что имам Шамиль, он говорил, что типа я мечтал стать как шейх Мансур и так далее, я руководствовался именно им больше. Екатерина II, когда они, именно Руновский связывал, почему мы акцент не делаем, я не знаю, ты делал или нет, когда пришли некоторые люди с Чечни, старейшины, и Екатерина начала спрашивать, что у вас там творится и так далее. И они начали говорить, мол, у нас появился такой молодой проповедник и так далее. И опишите его Элла, это Руновский прямо пишет, это не от меня. Опишите Элча. Некоторые начали говорить, что он злодей и так далее. Так вот. И один мне сказал, покраснел и сказал, типа, Екатерина заметила это и спросила, а что ты краснеешь? Промолчал. Да, промолчал, типа, а что ты молчишь, Элча? Вы хотите правду или ложь, Элча? Правду, свой Аллах поистине, эти люди, которые вам это говорят, все они врут. Он, народ его слушает, он высокий, красивый и так далее. Это халат, свой один прямо Екатерина встала. Есть такое. Есть, но, честно сказать, про шейха Мансура, вот я вот свое мнение выскажу, можно это сам? Про шейха Мансура мы, может быть, не совсем полностью видим вот его образ, его портрет. Я вот немного с иной стороны хочу рассказать, свое видение, да, свое понимание этого человека. Вот, например, итальянцы говорили, что это ихний итальянец, да, про шейха Мансура. Это, да, это католики, это Ватикан, раз. Башкиры, татары говорили, что он ихний.
Это тюркский мир, это улус, великий улус. Мне говорили арабы, что он выходец из Шама, что он араб. То есть огромный арабский мир. И если этого человека, каждый вот эти католики, это сегодняшний Евросоюз, это Великая Степь, это арабский халифат, если они каждый... Турки тоже его к себе. Турки, да, вот, каждый пытается его присвоить себе, насколько вот каким должен быть, не просто восхищается или восхваляет, а говорят, нет, этот человек был наш пол, что это весь мир, можно сказать, его пытался присвоить, то есть его заслуги или его какие-то качества. Я тебе больше скажу, даже Российская империя заявляла, что это их собственный шпион, послан в Чечню. Вот его значимость, вот по одним вот этим вот высказываниям можно понять, кто такой был имам Мансур. Поэтому его личность, она не просто недооценена. Наверное, многие и не понимают, насколько он был выдающимся человеком. И необоснованно забытыми, в первую очередь, нами, чеченцами. Айса, там небольшая проблема, вы не забывайте, когда говорят о имаме Шамиле, или когда говорят о Байсангуре Биноевском, вы не забывайте о самом главном факторе. И Байсангур Биноевский, и имам Шамиль, они были люди уже, которые 20-30 лет вели сопротивление, войн, имеется в виду, без малого. То есть они вели это... Вообще юный человек, который 25 лет, некоторые 23 говорят, там точную дату они не знают его. То есть по высказыванию шейха Мансура они зафиксировали сами. То есть его высказывание. Человеку было 23 года, когда он фактически подчинил Богу, когда он привлек к себе внимание всего Кавказа. Без привлечения и Южного, и всего мира. А суд Бог, когда он умирал, ему тоже даже не было, грубо говоря, даже сколько, 33-34 года. По разным данным, Хаюцович даже. Даже Ихан Альча, у него сопротивление длилось 6 лет. Но он был таким юным и таким одаренным. Опять же, мы ищем до сих пор, на сегодняшний день, кто-то говорит, что он был сильно образованный. Кто-то говорит, что он вообще не был образован. Другие говорят, что он был только пастухом. Возникает вопрос, неужели на тот период, когда был шейх Мансур, и он поднял восстание там, Кавказа, да, против завоевания, когда у него будет. Есть некоторые, которые говорят, что он определенное время только занялся, когда его не оставили в покое. И каким же образом в то время в Ахтах, в других местах были очень богобоязненные, сильные алимы. Но Ахмад, кажется, тоже читал, если я не ошибаюсь, про шейха Мансура в многих книгах написано, что он предсказал несколько раз, у него были храмы, предсказал землетрясения и предсказал какие-то стихийные катаклизмы. То есть, что И после этого, именно когда он сказал, когда это произошло, со всех гор, с ближних регионов люди начали стекаться к нему. Да, имам знает, что. Цундер Бога о этой личности написано слишком мало. А Дубровин, который написал, он вообще писал после его смерти через 50 лет. 50 лет прошло, этот человек написал про шейха Мансура, что он якобы плакал, когда плакал и боялся подойти там, воевать с Карабулаком. Ну, как вы сами думаете, для чего это было сделано? И причем сегодня некоторые норвежцы упрекают вот этим документом, и в том числе и Академии наук имени самого себя Бузуртанов говорил об этом, что вот они воинственные Карабулаки, а шейх Мансур плакал и так далее. Это, конечно же, это чушь и белиберда. Мы не
Башлам, 50 лет ради Дубровина. Зачем они его берут, когда можно брать человека, который непосредственно брал Анапу Гудовича, который был даже генералом, и который в рапорте пишет, человек, который плакал больше, в рапорте пишет, что Мустафа Паша был готов сдать Анапу, но ожесточенный яростно отказывался сдаваться шейх Мансура. Слушай, рапорт, а я не думаю. Понимаешь, Дубровин же это все-таки в период имама Шамиля, правильно? Почему он такого не написал про имама Шамиля? И опять же, норвийцы с Востока говорили, что шейх Мансур тоже сдался, да? Возникает вопрос, почему об имаме Шамиле написано столько хорошего теми же рукописцами, всеми, которые писали об имаме Шамиле? И так негативно почти, что все описали шейха Мансура. Возникает вопрос, если человек бы сдался добровольно, как они говорят, или это был бы их шпион, или все остальное, он был бы итальянцем, англичанином, да пускай хоть американцем он будет. Если это так, возникает вопрос, зачем о нем писать плохо, тем более после смерти. Царей. Если вот в твоем фильме, Ахмад, мы и по истории знаем, его похоронили. Да? Похоронили его. Почему этого человека не похоронили с почестями? Или не могут показать сегодня его могилу и просто взять ДНК и сказать, все, это наш человек, наш шпион был. Если это было бы так, это бы давно бы показали. Как голову держат в Шлиссельбургской крепости. Они же могли голову шейха Мансура там держать. Вот возникают вопросы. Ни Дубровин, никто остальной не стал бы писать плохого про него, если бы он сдался. Если бы он был таким покорным или их шпионом. Это все можно 5 секунд опровергнуть. Сундер, тут ничего и не могут. Заметьте, место захоронения... Тем-то недоволен этим фантазером. Даже сама научная сотрудница Унгинок, даже человек на их стороне говорит, что шейх Мансур не сдался, не раскаялся, поэтому я считаю его героем. Нет, но посмотри. Даже тот момент, что он убил офицера, до сих пор многие же скрывают это, Ахмад, мы же знаем с тобой это. Там прямо говорит. Да, который оскорбил его, являясь заточением, шейх Мансур его смог сделать. Да. Так, как вы думаете, какое мужество и какая отвага была у этого человека? То есть он не потерпел оскорбления. Да. А приказ, который написан, прямо в приказе написано, у меня оригинал вот этой фотографии есть этого приказа, ни в коем случае не то, что не подходить, даже не разговаривать приказ. Этот человек способен на убийство, убил офицера. Ну вот, я же об этом и говорю. Об этом-то речь идет. И самый важный фактор. Хорошо. Задумайтесь сами. Место захоронения Ачирхаджи скрыто. Место захоронения Бейбулата Таймиева скрыто. Место захоронения шейха Мансура скрыто. Место захоронения Байсангура Биноевского скрыто. И только одно место Зелимхана Харачаевского было открыто. То есть где он похоронен. Остальные Ташухаджи скрыто. То есть Ташухаджи там настолько напутали, там говорили, что он убит в 1942 году, а на самом деле там у него дата его смерти. То есть официальная дата Нюхаха, его дата смерти и разница в 5 лет. Вам не кажется очень странным, что все эти места, где они похоронены, что нету этих мест просто-напросто, скрыты? Кайлбах. Ачархаджи Кайлбахнер, Бейбулат Таймиев Кайлбахнер, Ушурма Кайлбахна, Бойсхар Кайлбахнер, Хитцит, Яшхайна, Эбе, Гучвахнавац. Все эти места скрыты. А где захоронен Балдыгдич? Про Шамиля я не могу ничего сказать, там в Саудовской Аравии другие законы. Они там его чуть ли не такое говорили. Салам дал имам Шамиль, и все услышали ответ пророка Мухаммада, который дал ему ответ. И ересью чашбасина. Поэтому... Башлам, ассаламу алейкум, ассага. Алейкум ассалам. Башлам, насчет Байсангура, تعمل أرسون بايسنجروات بايسخر إذا قولي بعتقد لبوخ تعم دكتور وتجدت ياش إخلا إلا ويبقى جاري اشتعدوخ ما دوي دون دويتش устной форме. Так, проблемка бошла, писатель.
Да, мы это опубликовали. Петр Андреевич Павленко, а? Есть это опубликовали. Я, Ахмад, мы опубликовали. Кавказская повесть Бош, Лотвин, Да. представь, он начал писать эту книгу в 1933 году, начал, до войны еще. Да, представь, начал он, закончил он в 1958 году. Так, если он... Это в 56-м. А? В 56-м он закончил. Когда чеченцев еще дома не было даже. Или 57-м, или 58-м, или 56-м. Короче, он юка. Архи, чуть свой клинчик. Валила, уэйц эбер, дон. Так, цу, цана, информация, цана. Их моя жи, идон. Архи, шо хэш, ру, идон. Видите? Так, мы шарияться то, что там гунибия. Заказ КГБ, заказ КГБ против Сюли Оля. Что-то Амод, хотя моментер, военный уй, который участвовал в Гунибиат, он беш, участвует офицер, он говорит, записался, запись чешка, локция шен, хило ситуация, а я здесь. Что вышли разбойники Алязин боятся, которые... Не, он сказал, что запись Алязин, Каринца, на ост, айскую шери, ничего, не снити, а хатри, он там описывает именно Байсангура, от Гунибен, окружение, кто-то прорвался, он описал, что кто-то прорвался. Юрий, Амац больше, да. Есть. Еще это было, его опубликовать, еще момент, еще доказательства, еще не. Хасан Бакаев с источников, номером архива и фондом изменения приводит этот документ. Башлам, салам алейкум. Я сейчас не вспомню точно, какой это был эфир. Хасан Вац, там тоже мы этот вопрос поднимали. Хили, прорывался, не прорывался. Может быть, ты что-то больше об этом знаешь. Насколько я помню, информации по этому вопросу очень мало. Бар Хасанс, он сослался на какой-то документ, на какие-то записки какого-то офицера. Я могу там... те же самые записки, которые мы сейчас только что обсуждали. Это эти записки. То, что он был ранен, и его вывозили Бош. И Бага. Да, я же вот поэтому говорю. Вот этих ссылок о том, что у меня, не знаю, Амад, сколько у тебя, у меня их где-то 8 или 9. Это вместе с этой повестью, все. Пирогова мы убираем, это уже не подтвердилось, это другой период. То есть у Пирогова оперировали Болшвига, это не Байсангур. Убирая его, это Тиндинский рассказ, это Дидоевский рассказ, это вот сейчас уже Гунибский рассказ, это Шапик Азиев, Булучавари, Булгучавари, уверьте, фамилия. Булат Гаджиев. Булат Гаджиев, это же Юсуп Дадаев. Дадаев, верите в фамилию? Да, Юсуп Дадаев. Их уже 8-9 доказательств того, что Бойсхар был там, не считая чеченских устных. Их мы публикуем, они все есть. Вот единственное, чего не было, это то, что я вам сегодня дал послушать запись, и то, что Айса сказал в эфире. Вот этих двух, но Айса с устной Аллах, у меня видео, то, что я есть. То, что у него была вторая жена Аварка, и что она помогла ему у Давичхена, раненый его, Шитигер Арвучхена, Кайла Вякинцуна, Тихаисна Бахцартига, Тхохуточа. Айса Хинда Хелеря, Айса. Айса Хинда Хелеря Чусо. Фардила Хасин Даулон, сейчас я тебе скажу. Хиндах, да, Хиндах. Хиндах, вот. Может быть, действительно, эта версия имеет право на жизнь. Башлам Сунбахин. В этой версии упоминалось, что он Лазин, Волш, его, как тоже Сюлих и Лепсунсвег, там Уорден, Четес, Арвакша. Насколько я помню, я могу сейчас спутать что-то, но Сун Иштагдохи. Якобы в этом... Может, эти две версии бьются, может, действительно сега и Бог чата. Именно из Бойсхари, вещи Техайнах беш, Бойсхар шия Техайят уже. Шикат халацу, но еще бер тигда бигенчул, цац мол не что, бер хульштала. Цаца хашли хасают корчавелла, Бойсчуа. Вят кахла мячунш изгнал, выслать бит. А уже цавя нага зудай алича
بين خوش سالك كرر سر تيجر بقنا هو بينوش سر سوهين دوين ده راس قشتات هما اللي نتيجة حيث سخلت سن وريانتنا دوت يشيك أنت ولا سن ساعة موسم شقات شلت ويخال دوتيجا إذا بوس خليوش دي حين بولشان خاطئ سر وباخ سر الذين تشيت بولشان بحثك يتحول غير ورخ ويسين باهتر وتنسف بديني نسف سكوك بتشوم هقارا الذين ورشة شاش سيك سولي مخكا تاوينا يوضع وانا باخي نوخشو تون реально был технина бешбори мой ногчиш царец шиетан ишавела цабахца тхе ворк четко указано тхе ворк стагицане حاول أن أدوتها وتنيستكوك إيو أسيوات أحتبا هينتا تير بوسخرة إحنا نحبوشار سلطان سرازو سوازي ولا تير ساني تير شاحويو تاني شاووق تيجي باختو وش وغيتا تيجي باخ شاووق خطوتشي وانا بيسنقور واربو تيجي سويلي مخكع بيسنقور مش داسي خبور بباختار سويوتا سو بوسخرة زودا خير تم تحينا نحبوش يباتش حوسي تير شين يخز دات باخ توس إتيجي خيرم تعصم نينياتي نوتن شول زودا سولي خلا بولغا يبقدو يدات قاستان شينا لا طول حلقي تير ديليغاتي تو بويس خريد ويشي تحينا بغابغان إيورت يعتير تسوانا تشمال الإليرتا تعيورت يقتار تار يقوم شيء سولي وقال بويس خريد تار شيخ حوالو سولي وقال نوكشي واتسان إيهم أبراويرن دبانا اشتغي بابان فيديو زاس نياتين تار سرازو زاد نياقن تير بقنا حاقولن شاش دات شي بويس خريتاني شو تاني جرجلو دو ألا شاش دو أتخيخ الله شي قزرع إي دعاد يرزين حبا فناش إي دو عيسى سديسنك اشتك باح كنير بوشتك هينسا تون تحيا إخيطوش أوشل يورتاحا تون شول زود خلق تون تحيا يربوش بشبوي إشبو يبات проверить, да, тиги вогит бахтоси. Хаусерду, если мы сейчас уже пойдем, тут важно, что и дать, там не столько важно на этот периодами, вполне нормальная функция. Общий имамат, там другие принципы были. Там принцип ислама был, а не национальной принадлежности. Проблема там в чем, фишка в чем? В том, что он был там, все больше и больше информации от самих сюги. Идут я больше. Да-да, задняя или кировица. Иш да цари вожи шел язу шел кинчка свой исправленный. Причем и кинчк ю язу гарчева цароны. Кировин, сон ахчадел ю переписать эти три кинчк. Кинчк да дюсадуя. Шапика заявил, укнецейна царь, Павленко уже давно нету, само собой. Но изам царь кафиру, или тем более это не подлинный рассказ Бахца. Это основано там на рассказах туда-сюда. Boşlar, hangi Allah bayrağı? Yok hangi yerdeydin bayrağı? Да-да, Юсуф был шук. Nog чуй. Вот, ах, сюли, ах, nog чуй. На, сюли. Сик Дагестане руй. О. Сюлязин Кенчки 2008 год икасли Байсан Гурбиновский тига хилла алязинацу после перепечатать Енчулдеха уже цахилла алязинцу. Исправили они этот кусок. Это доддо шук ты это сюли донта. Да доддавати, да нового. Да нового, это там что? Да много. Потомок царского генерала, между прочим. والله الملوم ده زون شايزين كنت يعني он نقشي حرام تبينته. Не, Хасан Бакаев уже сам ушел. Хасан Бакаев, со всем моим уважением к нему, и сам Сундукович, историк Нохчи Валац, я хочу вам сказать так. Хасан Бакаев никогда в жизни не будет вам говорить, что есть, что это так, если у него нету каких-либо документов. Этот человек старой советской закалки, они не так никогда не работают. То есть полевой материал, пока не будет опубликован или напечатан каким-нибудь научным изданием, Хасан Бакаев не будет ссылаться на него. Не забывайте, поэтому он вам сказал, что есть записки русского офицера, эти записки мы публиковали, и тут речь идет о чем конкретно. Этот материал или Павленко материал, Хасан Бакаев с ним знаком. И те ссылки, которые есть, официальные документы, Хасан будет ссылаться. А вот полевой материал, он редко ссылается. То есть
Он это видел, все есть, но он только на официальные документы ссылается. Если он сказал скудно, скудно бах, у нас некоторые люди, не хочу говорить вам в каких заведениях, когда к ним приходили и говорили, бойсхар, хиловать вообще выдуманным, он думал, что ич хамелдин, войнохчиш, а войнохчиш. И он меркел матюах ляха, да, все. Не все так просто. Самым Ахдельтешек. В Телеграме есть очень большая группа, сотни тысяч, российская группа археологов. Такие видные люди там сидят. И я долгое время следил, читал их материалы. И случайно вышел на админа, на главного админа. Админ там женщина, тоже научный сотрудник, все регалии, все на свете. И мы с ней стали общаться. Она не знает, кто я, думает, обычный любитель. И я ей скидываю некоторые вещи, которые недавно, я тебе их присылал, Башлам, их пока еще не публиковал никто. И малую часть скидываю, она дико заинтересовалась, что, как, особенно вот этим топором, там еще чем-то. И вообще прямо с раннего утра, как вот проснулась, увидела и начала с 6 утра там чуть ли не звонить мне уже. И я начал объяснять, говорю, на такой глубине нашли, это на такой, она там, это сенсация, все на свете. И самое интересное, Викладолиш, когда она спросила, где это нашли и кто я, вы вот не поверите, она меня не то что заблокировала, она даже переписку удалила, очистить, и меня в блок кинула. Нормально так? А что? Но это научный сотрудник федерального учреждения. Ты уж извини, человек, который приехал подтвердить, что Ноев ковчег находится в Чечне, когда я к нему подошел, точнее, к людям, которые были с ним, сказал, что вы можете дать официально, я хотел бы записать вас на видео, где вы подтверждаете или опровергаете. Я никогда в жизни не дам это. Мне запрещено. Все люди равны, но кто-то равнее даже. Прием бадать. Асбо кудухан хинч щиба эзерсо теяс был нахбош до министерский профильный совещание шках и чуть не там. Шовинисткой была она. А? Он шовинисткой была. Сахасун, куда научные степени. Есть очень огромное количество шовинистов, которые... Причем сын Виноградова утверждал, что Виноградов на самом деле никогда в жизни ничего против чеченцев не имел, что к этой нации он не терпел ненависти, но что КГБ все взяла под четкий контроль и не позволяла ему говорить так, как все есть. Это слова его сына, когда к нему конкретно сделали претензии. То есть ночью начали предъявлять, он Далхан Хажаев, все же они его очень но я не согласен с этим, потому что именно ссылаясь, что ему нужно вывести свою утварь, мебель и свое хозяйство, он на нескольких грузовиках складов вывез именно наше наследие. Он все вывез. Это чемодации. Я тебе не про это говорю. Я тебе говорю, когда начали интересоваться все, что наше касается, его сын же где-то, если я не ошибаюсь, в Краснодарской области живет. А теперь вышли сейчас на него и хотели с ним вернуть. Но с Виноградовым, как говорится, на раскопках, полях, и Бакаев уже работал, его сыном тоже. Бакаев, насколько я знаю, был у него, зачищался у него, да. Но он очень, там есть... Но золотой этот кинжал или нож, именно его сын прибрал к рукам и вывез еще в советское время. Этому был свидетель и Хасан Бакаев, и все, которые были в этой экспедиции. Я в этом плане абсолютно не могу ничего ему сказать, потому что на сегодняшний день находят великолепные золотые вещи, и они плюс-минус оказываются в Европе за огромные деньги, их продают. Так что... вот эти вот два предмета, Башлам, я тебе фото скидывал, перстень с изображением и вот 2 серьги.
Человек просил сумасшедшие деньги за это, 300 тысяч. Он к одному подошел, к второму в Грозном подошел, к третьему. Ну вот буквально недавно я узнаю, что он все-таки их продал. Ну, продал он их, конечно, в Краснодаре. Ну, я что говорю. Много чего он вывез, да. Он на Грозный не бахчена. Бронзовый корт Карин, ломдуй лев, син корта Карин. إذا تنقيتن يشتقت إذا ذبح بوتو. Устроена нам виноград, идвиц вот буквально 2-3 года тому назад на Теречном районе нашли почти что, Мялериш, то ли 20, то ли 50 захоронений раннеаланского периода. Я не видел оттуда ни одного экспоната в нашем музее и не знаю, где они даже. Башла. Масбахчинадон, вонюк ахир тагватса. Эмет теркистер нахана хит qobi буталха термер хыз чуншдуй тер иралшкарина шалгоеши жаусаныш иринаш шимаеши ишмоги барха хит станоктир хаят сентени баш гамарга ахведерсо хоран хвах батимин وشوي لولهر هيري بوش أوريان وتجن هورن خوخ بعتمين وش تعبي حكي نفسه. Вот и результат. Вот и результат. إيش دوم بيلش بيش. شيء ما قلت جديد دولي на Востоке пишется бать. Мэрты порворти судьич, по-моему, мэрты порворти мячон. Масих шахалах. Царбу Макария Бяхтин Цахеши Буш, он в составе этой группы, я не помню там в качестве кого он выступал, у них была культурная программа, их пригласили в Эрмитаж. И экскурсию проводил Петровский, по-моему, отца, он только до последнего руководителя. Кажется, если я ошибаюсь, сын его сейчас. Сын, да, сейчас? А это когда еще отец был. Он Арбой был, как переводчик выступал. Сейчас Дюлдел, Лилш, Юхмаю, слышал. Дон Джонс, Мухаммад Йон. Мухаммад, вы опубликовать информацию. Это видео. Ну, слышал ты, да? Это куда и выехдек, и шайдек, такар нахался, так речь, ахвик шмабуй, швой, и нахал дах речь бу. Так что так забыл чара ночь, дел да церц волта, выех вони галч, и вот опись сырил, и еша хуш сырилач, а ты шавек, а указал целый кусок цивилизации был, а ты шатера. Мухаммад, дела вани урабу бяхкуай ночише. Будет, дельбу. خود بوايون أسأل ما دعيوك شلاه قد يسر الشرخ قالت يا داتا خواتي سورت دقا داقا سموالي السورت مونية صخرة نتنية هقع كرينيو هقوى البيش دعيوك كائن هو اللي يزق من الوراء ويزر Чувалца визар, вивье шоли на гостецол. Насчет этого, Башлам, история вот по поводу реликвии, духовой, да, он пишется вот 90, наверное, первый том Дабел Ханюза шел вот он Булбали, дуй на ост, что это или Ишт Иорданир, цигар табага нохче бешлю, цаца сурт хумяет нира, харумш, меха, далур юш варюш, шхан интересно РТЛ. Ахсуйна вас тут отец. И говорит, с антиквариатом, оружием в основном занимался, кавказским оружием, холодным. Раселицун Мичареевич, трубах. Когда-то Иордания, это все же Римская империя когда-то принадлежала, Сирия, вся эта сторона. Там очень хорошие экспонаты. Но по законам Иордании Бакуят царем хантух бар мюатсон. Хейча хаяк хюгар, но хан за то, что с момента, что Иисус дает, сюрча инцастер кигош почти чакрира мюатсон за. Статуя то ли Афродиты, то ли еще чего-то, до Торкушча, Карина из-за ду юхта волцунах дожду и дождях, день таблички саход. Из ю, по-моему,
Тора, что ли, по-моему, он сказал. Харгайн götürüyor. Так, да. Сумена, дуку базар, серьезный ум шлелош. Так, это свой нагости, отец, Иван, дагайтес, он делал, слушай, дин камел, дони. Взрослый человек, сунешь дикий бойс, что они всю жизнь халкинация, сбелуш бина. Он посмотрел на это свинцовые счастья из таблички. И с вот этими вещами Бахцево занимается, у них в Израиле есть министерство, по-моему, древности называется оно, и истории, что ли, я могу путать, но точно начало министерства древности и чего-то там еще. По факту это спецслужба полноценная, ну, выглядит как гражданская какая-то организация. Харгум Хашсоба, Харгум Бакал Ялах. Тарина Йош, Цармабох, Царь Гамар Шукасан, Карин Ялах. Шьют, Эльяк, Васу, Хунд Эльча, историю, он Цухена дух, из-за Хонхезери Барышца. До этих событий за года два была эта информация, что где-то там на каких-то бедуинов напали, целое их стойбище уничтожили, может. Хезер Бас Ибраим. И Мухун Халахадархам Бахарсан Хумцан Кериан Элла. Я к чему все это веду? Царь Махцалубах, принципиально, они эти вещи за деньги не покупают, если есть возможность. Но они готовы целое вот это вот бедуинское племя уничтожить, чтобы эти вещи не ушли в другие руки. Да, да. И он говорит, Арбокал Елах, Хахонах Шунсам, Хариачин, Йотсан, Хайряклиш, Кигама Елища. Есть отношение к церкви. Идея Бог даться, но там это... Скорее бош, мирш бухажди, царь ханю ахнахаж, привлечь стадии, черный копатель, запрещенный бой. Обычно такие вещи, они не вылазят наружу. Они уже потом обнаруживаются. Я еще раз повторюсь, вам один из примеров. В Берлинском музее буквально недавно, я на YouTube-канале, вы увидите этот ролик, в других местах его нету, он попросил удалить. Берлинер ночи снять, и там все, 99% доспехи, оружие, только чеченцев, пистолеты, доспехи, начиная там чуть ли не с 15, 16, 17 веков. Все это чисто чеченское, но оно находится в Берлинском музее. Точно так же наши артефакты находятся в государстве Грузии, в их музеях, в их загажниках. Где-то в Армении находится что-то, касающееся нас. Сегодня это вернуть, если там нет особой договоренности между государствами, это невозможно. С другой стороны, мы сегодня начинаем говорить, мы как грамотные люди, образованные люди, которые думают о своей государственности, думают о своей республике и обо всем своем, мы со своей стороны видим это таким образом, что уайца ит езари. Но дукдаш, не забывайте об одном. Есть одна большая проблема. Это мискал олчурах. Охмахкаха цаумкарейна по законодательству там, если я не ошибаюсь, в советское время было до 25% за найденное вознаграждение. Сейчас это конкретно, если я не ошибаюсь, там статья есть. То есть тот, кто этим занимается, он ты хочет, ты хочет, он уж ситуацию у тебя. Сундера бассейна за последние 6 лет теннис должен душу, когда я начал вести. Ко мне обращались разные люди, чтобы я сказал примерно период, примерную стоимость, и они выходили на меня анонимно. Вы знаете, что можно создать аккаунт, никаких проблем с этим нет в Инстаграме. Заходили в директ. И вы не представляете, какие вещи мне присылали. Мне присылали золотые вещи, ожерелья, сережки аланского периода, которые были найдены в Шатое. Мне отправляли какие-то маленькие тотемы бронзовые, точно так же ранее феодальные, там, это, если я не ошибаюсь, может, 7 и 5 века. То, что, с чем я столкнулся, дошло сей, цапкокиль, барин, 30 тысяч барцев, 300 тысяч, да, бог я сумму вообще, удивительно. Но я хочу сказать вам, не такие большие профессионалы. Я образование хуми очень корень, читух. Об этом Юни рассказывал. Юни сколько их выкупил, собрал.
Но наконец-то бишь скачался поезд на тяуча хаяхша ахчили выкупить на базу личной коллекции в музей собрал. Точно так же ко мне, я не хочу называть имя этого человека, выходил со мной на связи и говорил, что у него есть ордена имама Шевеля, которые были награждены наши наибы. Так вот, когда вот эти вещи есть, находили, и когда я просил даже их опубликовать, меня не разрешали сейчас. Целон, бабу амана, тон, магайт харам. Потому что там они, конечно же, говорили чуть-чуть иначе, те, которые были, имена которых я знал. Они на другие вещи ссылались. Там земельные участки и так далее и тому подобное. Что я хочу сказать? Проблема у нас возникла, и в то время министр культуры позвал нас для дискуссий. То есть из-за высказываний Бойнштайя, Шайнаха, Ждиктая, Шуилар, Дацаю, Лецуман Бара, Техай Клиентха. А дулиш специалист Дубара, Техай Клиентха. И вот там мы разговорились, но не важно, что там, какая дискуссия была о башнях, это оставим на другой период. И он говорит, вы знаете, Рецусию, в республике Дагестан есть 4 или 5 мастерских, 4 или 5, заметьте, мастерских, которые подделывают, профессионально подделывают оружие того периода Кавказской войны, начиная от шейха Мансура, то есть именно те одиозные, самые такие сильнейшие наши в истории записанные войны, или национальные герои, или тот же оружие Топа Чермоева или Орца Чермоева подделывают в Дагестане и продают их бойцу. $1 миллион, $1,5 миллиона, 15 миллионов, 2 миллиона, больше, именно называя национальных героев. Причем у них есть ссылки, они в Москве, в Ленинграде, но в Санкт-Петербурге нашли людей, которые подтверждают архаичность этих документов, точнее этих оружий. Еще кузаха маситтан, айгавин сюли швях на бахца. Башла. Еще хинц кучдела бахца. И абсолютно иш ел ашхалар сюлиш поделать яшхалар, иш иеца хинцадах, цаюти. Буквально неделю тому назад мне прислали, у меня есть эти фотографии, мне прислали проверить или опровергнуть эту информацию, прислали фотографию у Шурмы, шейха Мансура. Некий Новиков Алиазиной, якобы эксперт по старине и так далее, подтвердил и сказал, что это того периода меч, сабля, меч, что это именно принадлежало шейху Мансуру, чтобы было понятно. Itchu aladu suurtšgai tersun või looma xitwa karing aruur arjudari tur ole muq bakk bel abel barsin ustša lesbi polni aruur arjudar qisha какой Арам диккаш до сутя язина, сушерта тя язинду, короче, шейх Мансур хилду, алла туда-сюда. Ittiasu aldu miljoonах luboos naavasua YouTube või loomak ista artifact ära jookku ta juhkui ta ukas lähtuvalt Karina artka oka harhalla hinsi на конечно dajan et хирижу он даниш аланский период юат она Карина слушай музей вайокка конечно. А сегодня так бах сиге и хада на асбах снавости гоша бас милана дух что и бас. 1,8 миллиона на дух шубахцу. Асба ина остит связаться денеж. Цади нашаш номер хаят тисуик связаться де. Аз дату телефон. Но скуза дату телефон хацаити. Асба хажал ваша бас. Сун хар оригинал ду алла цахиятهم. Конкретно цановчи валит хашмона айгмалулаш тиш матиш лаха. Ревность своего истории, но Карина чья-то. Ревность. Мах, сразу же, мечуях, надо его. Еще ограбить, да, я قدقدن
Но идите в солнце, вот где люди ко всему относятся. وإتا طوام بالي موزي يرقوي تا ويلك إتاجني دما دوم درق سجع مشاع سنتري بوا تا موزي دا يون سو جمول بياتك باس أو إكسكورسي بيجن شو خلص شو درق إشتان يانتي إيش أريح رخص على يعني Он уже дольше выше уже. شو عندك كوير Den bazı boxer yom şu da çoğunu kapatır şu var no noktayı seyir tak sonra o iş bu başlıyor bu ise sobada şu string elde mekşidat tasa o guize والله وقتنا إذا كل bazı boxer كرينو هم şu Царам идут царам ищук шхила царам вайчан yok карьериш. Они бы и наши бы это продали. وين شيء bazı box كل يوم شوكش بس داستان يوم شلون شو دون أبي توشح وين شغل يوك شلون أبي توشح أبي تدوريش تياس يردم شو تجا يوك شلون شكا ونوختي بوك شو تجا ده تودو ميتيريش بس وأخ عادل هالديش ما دوتون ده примерно دشي دوح والله ها فايز بينه сразу حوشوكو да из артефакт бьёна на вес золота и еще да я за عادل именно за спецслужб خاليس هم هذا يوهيش то татуки الجي تا ماغازين شكيش الدلندات نوختي شكرين هم Ломбарди Башла. Или государство выкупать Эдло выкупать Асхатери. Для этого дела нету бюджета записанного туда-сюда. Чтобы вы знали, закон, который и караюш карвяс, так хули, чувал закон душу. Цачик. Я сдать на цуна 20% юин смелю цас, а 25% цуна ло элла и закон душу. И драга ценным ю ахвичек башлам. الحل ذكروا إلى أول الجاحل نواتيرسكي كان تورتي تكش أو إناني كورجان شوك تجا شايش أحنا دوق ده شيء أربع عدد كم بوق تجا شيء что дешо алмаз да самолет нет вот какой дешо любой исторический артефакт если не то что эти курганши и курганш охшан от этой истории خانتوا يشوف там от 5 до 9. أحسن يقعد لا إيش مال يختي كورجا عونجين غيره ما اللي يقعد بسلا إنزل يختي كورجا إيش ما يجي. إنز قايم إنز إتهم إيمنا تيحبوا ليش ساوات Европе قيش مهتيا إنتربول قية global كارتين даже عم إباخ بدي ويرزا تين إيكون شوك ولا عقله تتين خالته شو أسقشي وإنت по закону запрещено копать вообще где-либо. Это государственные нет бывшие из Ойсхарахули или Яшют Халвичних из Тахкелин Хули, они сразу должны позвонить, пригласить археологов официально ходишь, а не официально ахшут хун атекван таму хока харвон ахшун العزدات سوي يحلت واتي تنتعاون ديشنات. смотри ролик إبراهيم سكويستيري شوت أنا راسكوب شيء سكيليت كريم تاشي يا خوتي كوميت تاسك طول دوال بور أخوة سريع تا أخرى أنا يا تيجات إخوة تنت هذا وتيجات إخوة شيم جاكين تحسني ما تيجي وزن يطور هذا خن هذا عشان أول شوية تاني серьезно относительно. Я так понял, я то ли там дело в том, что или улица хля или там раскопки ведутся, это с киевского периода раскопки. Ведутся, дайся, есть вот меня знаешь, какой вопрос интересует? Инцабат с министром культуры встречались, Даша. Ну вот если вы на этом уровне, например, общение у вас идет. Это было давно, это было я сейчас подойду к этому, это буду, ну неважно, все равно контакт. حاجة اللي كيتشن خليش فحنت وغير شو يبغى بوي وينوخش خيل ليش история ее как-то
структурировать, что ли, я не знаю, Это и все есть. как сказать, ну, более доступное сделать. Я борба вообще интересно, салавуйтиш. Сунбары и Нахалдакин, и Вайхил, не историю, которую Виноградов нам там писал, и мы 4 страницы там в учебнике истории в школе учили. Не эта история. Реально Хилумшдуй, и дючталар, и мадер нис ах соу инс ючек, я копатель, сардукун шаш хаярер, сунахсам. لا انتوزياست بوكر بشلامي الامين تساوي اشتن اتبع Или не дают просто возможности опубликовать и обнародовать. Вы просто не представляете Хенсюэг своими словами, в каждом месте есть свой человек, который сидит и противодействует. И, грубо говоря, это моя хата, солнцокрюк, и цада пускать вот салят. И это только там. А сам у нас возглавляли наших археологов почти что 20 лет Цаскюли Варпаш. А с фамилией Акарят еле-еле хитя. Цацбул нахи цане и цергерберт кдел. И на воздах ногчи главный, ногчи хватит на археолог. Ногчи чё. Башлам. Дулхазник алита. وين طالش دينا حق ويقشوا ديتر ويقشوا باخر عم и структур бах, а эти вещи в других государствах на это выделяются такие, которые другим даже не снилось. Это одно из министерств, которое имеет больше всего денег, халиеш министерство. Иначе эти музейные экспонаты, все вот это, то, что мы говорим, сохранить и не вывезли, чтобы этого нету. Герц Мудерс, в периоде, что он он был МВД, закон сдачи автомата, такая-то сумма, гранаты, такая-то. Сейчас я не сдавал, я не миллиард ورцان وما خلشت ايه عباس. كان كبات الشيخي جالس كردو اتحنش كاد عدو لان ايه سكرونش его милиции добровольные сдачи, добровольные сдачи. Нет, с Богом, будущих с Бога, для этого должны выйти цахуни один хокунг отсюда один сюг миллион человек чуван дела башла. Он хок академия, ахарды, чему министерство. Мы люди, которые занимаются блогерством или какими-то деятельностью, для них от это получит, от это качественно. Сексуальный комитет мой. Поэтому получается вот эти казусы получаются. Чернокопатели – это на самом деле бич нашего народа. Это не только у нас, это и у других. Просто у нас идут активные, чтобы вы знали, строительные площадки. И в этом процессе Гуч Алсер Долшена. وي تاما دا ترعل ملا جرمانا يري تاكل كرين دا اكسين تيوتا هنا دنش بودا الله الميروي سينساتسين سناخ يا تاكس تاش كوكل كرينيو وي وق نوتي جوا سكر واشوم يا هول كабанской культура. Кстати, и Сержойла, и Каринил, и артефакт, шьол шиваешь, и ария, ей они. Ария хир, но гуче цацеш хайна. Цацеш хайна, вот говорим. Иш, кабанский, исто, цул, варгир, кияма я цяцит, археологический цивилизации. Ассаламу алейкум, захатер, ударас, шудэлч. По очереди, везрес, массар камеш, халатин по очереди, шудиста. Кабанские культуры, халка юда это сохранение, ранее аланские, там скифские намного раньше даже, чем кабанские культуры, если не ошибаюсь. Там 4500 лет сарматские, скифские, у нас то, что находят на нашей территории. А вот эти вытянутые черепа, это вообще даже никто не может сказать, какой дате. Харачевская же, Башлам, харачевской культуре сколько лет? Курарасская, харачевская, тягасу, я сейчас возраст не помню. Не вспомню. Насчет гаплогрупп Хата Дерса Тани Кучен. Да. Вот Цагаска, Чубахсюк, чеченцы не имеют вовсе отношения к европейцам Бахцу. Гаплогруппа семитская Бахцу. Ну, семитам, африканцы, там, арабы, у них G2.
Вроде, как я знаю, даже в самих европейских странах есть гаплогруппа G2. Так. Мне вот интересно, у чеченцев 56% гаплогруппа G2. Есть и G1 там. Уточнение. Вот 56% кто такие? среди тех, кто сделал ДНК-тесты, которых всего процентов 15-20. И что? Да нет, 100%. Мы столько не сделали, Башлам. Даже Нет, 20 метинов. Инак войш ват, сундук адам дойс. Я отвечу Кавказус. Вопрос твой закончился или ты еще хотел что сказать? Я могу ответить. Да нет, просто у меня вопрос, мы являемся семитами. Я абсолютно, во-первых, с точки зрения науки он абсолютно прав. Почему? Я тебе поясню. Дело в том, что локация и место происхождения вообще в науке J1 и J2 считается Ближний Восток, а точнее Йемен. Йеменские ашкенази считаются потомками. Но проблема в том, что именно самая большая локация этих людей, где они находятся в остальном мире, это считается Кавказ. Именно здесь считается очагом Самудук J1, J2. А то, что не относится к европейским, это чушь он несет. У нас есть Нашхуай, у нас стоит Нашхуай, один из чеченских исконтейпов, который миграция в Европу была с Кавказа. Вот, гаплогруппа Т, и не только у него, несколько еще нашли. Да, у Эрту еще есть там L3 какие-то еще. Да, нет, я вообще говорю, 5000 лет, и у них прямые непосредственно родственники показывают викингов. Вопрос возникает, какого черта в Чечне гаплогруппа тех же викингов, которые там были общий отец плюс определенно. Я поясню, смотри. Тот русский, который тебе это сказал, он со всем уважением к нормальным русским, я хочу сказать, ему бы посмотреть, из какой солянки он сам вылез, потому что когда его предки бегали в лаптях, вытираясь лопухом с козьим дерьмом. Чеченцы имели металлообработку, имели башенные комплексы и делали трепанацию черепа. Вот так в следующий раз скажи, что я передал. Если он хочет поговорить о ДНК, пускай придет. Я не знаю, кто он и какой вообще относится к какой гаплогруппе. Важно, Вайлома, вы Карзаинира, викингши, доспехши, тарши. Но из-за этого я уже много раз рассказывал. Доспехи, вещи находили, но каким образом они сюда попали? Моя гипотеза была в том, что из-за того, что шелковый путь был здесь непосредственно, и как-то таким образом, вы же знаете, насколько сильно любим оружие. Когда появился G1, G2, тогда семитов арабов вообще не было. Не, ну, как понимание, нет. Вообще был, вообще барец. Не, ну, согласен, но понимаешь, проблема в чем? В научном мире, где исходные коды гаплогрупп, это относится сегодня к семитским племенам. Это правда. Но проблема в другом, что как раз-таки национальность не показывает. А в России такие разнообразные гаплогруппы, поковыряя каждого русского, там найдешь татарина. Азиатский, азиатский. G2 Хари Вади Айан это Галахшайд Алсам G2 Юбош Айрах. Это ничего, Пахрудин Арсана Владович, это никакой национальность не показывает. Вот Галахшай R1 Хунядник Халиари, вот R1 Юш Хунядин Юбош. Идуйтер дарс. G2 ничего не показывает. Пахрудин Арсана Владович и Дуккани и Перу и Дули национальность ничего не показывает. Владоханцы сейчас лично встречаться генетика на самом деле все генетические. Вот Галахши L3 Алсам Халиацар и L3 Юша Ег Шухунад Нашбият Бор Идуйтер Мадарча. Пикассо, Ассалам алейкум. Алсам, что вы не понимаете, Алсам в каком плане? Из тех, кто сдал Алсам, они дальше не сдали, Вести 60 человек их сдало. Я еще раз бах, потому что Клесов, тот же Клесов, который является одним из лучших российских генетиков, все сказал давно. Он сказал 1000 лет тому назад, это общая ветка чеченцы, ингуши, цахму бахцу. Самый древний ингуш 800 лет бахцу.
Вот, ингушиш отдельно бах, на самом деле, цабух больше был. А вот эти остальные понты у нас только, у вас только, Хари, Вожи Бошнал, это просто чисто понты. Ибо Элсам, L3, Элсам Галай, L3, шай, Хуняна, Юбов, и Анилер, Борис. Башлам, Фаухат, это вот эта сдача, она платная или она бесплатная? Платная. И причем не такая маленькая сумма, как ты думаешь. Чтобы хороший биг-тест сделать, он стоил до того... Не 12, да? 50 тысяч стоит. Нет, она стоила в то время $800. Сколько? В среднем $1000 сегодня. Ну вот, плюс-минус, Не дешевое удовольствие. Простой, простой тест там стоил по скидкам 280, но он просто показывает гаплогруппу, то есть не показывает глубокий загон. На $150, да, самый простой чин. А более глубокий биг тест, $400-500. Там еще одна проблема. Там есть несколько самых больших генетических баз данных. В основном ящика, самая достоверная ЛГ, она является скандинавской. У нас, кажется, в этой области еще Норвегия, Дания, Цуау еще. Там их 4, кажется. Российская, американская, скандинавская, еще одна там есть. Ну, самый дикный ложь, скандинавский ложь, лучше. Ангажированный ложь. Вашлам, я одну вещь добавлю. Смотрите, вот это при ДНК-анализе маркеров, когда биг-тесты проходят, там очень важную роль играет схема, таблица, скорость подсчетов. Объясню простым языком. Вот все знаем, да, что такое сепаратор. Если ты крутишь медленно, то с одной стороны идет молоко уже, а со второй отверстия идет сметана. Но если ты будешь крутить быстро, то у тебя там и там пойдет молоко. И вот скорость подсчета, что многие эти компании скрывают, скорость подсчета они не говорят. И это самая важная деталь. Да, Владиков, 3-4 месяца от Соборда Дешевый. Не, там есть в программе, когда они анализируют слюну там или волос, там идет с собой в программе, устанавливается, как на стиральной машине, при какой скорости будет отжим устанавливаешь, там 800 тысяч. И то же самое анализ происходит по заданному скорости. Вот эта скорость, я не имею там месяц ждать анализа, а именно сам процесс выявления маркеров, там, биг-тестов, играют огромную основную роль. Что это делает? Это в корне может поменять не то, что там биг-тест или какой-то, а даже название группы. То есть человек, который делает этот тест, он может манипулировать этими данными. И Да, и это тщательно все скрывают, тщательно. Я в свое время почти полгода на это потратил. Это я потратил, когда еще в 2001 году для анализов ДНК, тогда это был такой как бы научный процесс, но за этим стояли определенные ведомства специальных служб, чтобы знать примерные ДНК людей, там кого-то убивали, его родственников находить, ну вы понимаете, о чем я говорю. И вот тогда некий Аушев возглавлял ДНК-проект как и чеченцев, и ингушей, поскольку у нас тогда не было даже и вагончика для каких-то административных и тем более анализов, ну шла война, и все проводилось там. Но, насколько я пытался узнать, никто ДНК-анализы с палаточных лагерей и беженцев не брал. Просто были выделены деньги, вот имя забыл его, знаю, что только фамилия Аушев. И он нормально деньги сделал, там накидал все это. Потом, спустя пару лет, уже на российской площадке ДНК-проекта России появляются именно анализы ДНК ингушей. 22%, вот внимательно слушайте меня, 22%, 23% и 20%. Официально на ДНК-проекте России, это начало 2000-х годов, 3-й или 4-й год. Потом начинается паника. Через несколько лет, в 2007 году обращаются на эти данные и говорят, как так, мы же 90%. И там профессор объясняет
человеку, что вот были проведены анализы, и у вас только столько-то, ну, процентов. Потом происходит открытие ДНК-проекта Ингушетии. Не знаю, каким боком. Они буквально в 4 раза повышают процент. Это свой 86 или 90%. И, да. И потом, когда уже люди начали самостоятельно давать на тесты и получать не совсем желаемые результаты, и в том году закрывается ДНК-проект Ингушетии. Вот и все. Ну, смотрите, по ДНК-тестам я так скажу. Я читал работы несколько европейских изданий, таких и как National Geographic, ДНК, то, что я увидел, своей души. Я знаю, что это многим и не понравится, но все-таки факт остается фактом. Была англичанка, нет, немка была. Она, само собой, в Германии есть некоторые семьи, которые очень соблюдают вот эти традиции. То есть чистота крови тогда арийской расы. До сих пор есть они. Не сильно они вообще не знаменитые бургеры, потомство их, то есть не сильно... В Австрии таких много очень. Они скрывают чтобы их не обвинили там в нацизме и так далее. Но они соблюдают. Так вот, она пишет, что она подала данные, не говоря никому ничего, само собой, имея финансовые возможности, она подала 3 самые большие ДНК-компании, которые проводят тесты. Посмотреть, откуда происхождение и вообще откуда появились. То есть там же отмечается не только родство по крови и так далее, там показывают географическое расположение, то есть карту мира, и показывают, и откуда в основном происходит, то есть его предки, мать и отцы. Происхождение, да. Да, происхождение матери и отца, то есть географическое расположение государства Испании, Италии и так далее. И она берет, отдает никому, она 3 сказала, если не ошибаюсь, 3 или 4 даже. Так вот, после сдачи этих анализов она публикует, она хотела показать, насколько лживы эти все компании. Она сдала американские, сдала другие, третьи. Она говорит, по идее, если, вы же знаете, да, до 1956 года генетика СССР считал лженаукой. То есть говорили, что это ложь, неправда все. То есть СССР не принимала вот это. И сегодня есть научные круги, которые не признают это. Да. Но я к чему хочу сейчас это подвести. То есть в естественной науке должно быть так. Или в математике, или в физике. То есть они должны приходить к одному и тому же знаменателю. Да, знаменателю, единственному. Она сдала в 3 разных теста и получила анализы, там, кажется, 3 или 4 месяца нужно было ждать. Она говорит, получила все 3. И она говорит, ложность этих ДНК-проектов в том заключается, что все 3, которые дали, только 2 из них более или менее показали некоторые государства, которые граничат рядом. Остальные, говорит, показали такую солянку и борщ, что она сама офигела. То есть она говорит, что это просто бизнес-проект, который сегодня реально сшибает огромные бабки. Башлам, одна же слюну кошки отправила, есть видео. Да. То есть они, если бы все они показывали правильные данные, достоверные данные ДНК-теста, они показали бы, имеется в виду, хотя бы 50 на 50 совпадений из 3 школ. Но там из 3, грубо говоря, институтов. Они показали абсолютно разные. Таких статей, конечно, там очень много. Я по Хрудину это говорил, я ему рассказывал о достоверности этого. И плюс ко всему... Vai артефакт признать тебя больше будешь, vai ДНК аузалайзеном, он бадар хамить эдута. Пикассо, там вопрос даже и в чеченцах. Сами проекты, которые этим занимаются, Бахцу, они недостоверные. То есть подтверждать. Достоверный, хильти бахта, ночник. Артефакт признать тебя больше будешь, а ДНК признать, мичируется, он дагермада. Например, я нашел. Когда мы говорим о ДНК и возьмем очень болезненную тему, когда мы говорим о тейпах или тухолмах, да, это самая болезненная тема, тейпы,
Тукумы и ДНК. У нас начинается такой хай подниматься, такая паника. Ой, Алма, Оли, то есть половина, определенное количество людей хотят уж ночи балушку. Другая половина говорит, ой, и да дешда, цокуна уйца, сборная речда, цаха, уж даст элац Укарбах, вообще националистический, с точки зрения религии, Мадинун дацба. И сколько людей, столько и мнений. Бърцахалардой. Просто элементарно бърцахалардой. Талештина. Аз го это душу. Хорошо, воем кигиду интернет, что мы еще более или менее кигибо гуду. Тези чуются. Вахо. Спросите, или кто кого-нибудь подначиваешь, говоришь, дела, хтайпа. Называют исконно чеченские тейпы. Хождик еще хабирбу. Я сижу, молчу. Я слушаю их дело. Бакканах больше. Им по 70, по 80 лет. Называют другое исконно. Причем цен ночи тейпы, что а сам тебяк нашим бийца цебютом. А ушам хабякин хошбар. Называют это хошам хабякин хошбар. Ты слушаешь, если баккачар и хумш дюч хильча, кигичар худа диздейла. Возьму куду. А тейп нахлец олил ай. Токума хлец олил ай. Бедать. ДНК хлец олил ай. Обязательно появляется чингачкук. Хош ценбу, хош бьюхбу. Хош ценбу, хош бьюхбу. Собади духдач. Если мы хотим создать государство, музеи, национальных героев и всего остального своего народа, так дела не делаются, Получается у вас так. Тех людей, которые начинают говорить цену, мы же сами говорим, война цаля, едай цаля, зудри хечер, марибо цаля, асбах и талиш. Это мое личное мнение, и я на этом буду настаивать до конца своей жизни. Сей семья, сей яга нахай, ларда ажару сокьечергам, сюки далурадать. Но... يوم مش حل ما هو دايش تيجي دايش دولة تايبنا شغوشة بدو متى تحتو عم باقة شو بكالين Но асфахуал гачу, талештина. Аусал, когда мы начинаем говорить об этой всей системе, инца чуха Facebook чуха опубликовать, и нас язи нас тайп тухум статья язи нас. Инстаграм чуха генхердушун со страницы, YouTube чуха юшуним, Телеграм чуха ювей опубликовать. Под ними разгорелась у меня война, особенно там, где еще ночью имеет доступ, то есть Facebook чуха. Баккай ночью айлманша, мадейти хумш бахцар, тухумаша хилду. Вот чебель более молодой, дать. Табух бальбия вай тухум хил, более молодой чербах. Чучуан один на его дедушке Хейнару, более хайп алдик. Агара молодой негу, дать шебалу бух была хагайтиш бух, шукисуш, явно доин фамил дашу. Хилла дать сунят и мунят, но шудук даш. Хилла дать бух, что хума, я хочу, чтобы вы понимали, при строительстве, то есть в создании государства должны быть структуры государственного строительства. В эту структуру входит и, допустим, и общество входит, и как создался этнос, и то есть, диалекты, лингвистика, и хацахули, то есть по лекалу стандартов всего мира есть общий шаблон. Есть государство, в этом государстве есть такие общества, они делятся на масла бахасам, в нашем случае на тухумы, тайпы, гары, нехы, расписательные, этнограф. Военно-политический союз, может быть. Ну, и военный политический. Аграрный союз, да, не сохнуть, а вот не сколько. Смотри, мы начинаем говорить, и там начинается Мамакаев. Мамакаев с Элла заходит, я смотрю, Ахмаду был, шухой, издвинул его отца, он ногчу мата. Я зушил, не Шарпуди Бачевич, а Ахмаду был, ногчу мата. Он рассказывает про тейп. Он говорит про работу Мамакаева Ахмада Сулеймана. Вот бахцу. Например, Тукмаш Элла. Арч анти Тукумду Цуюкаха. Тирва Тукумду бахцу. Тирва Тукум дац бахцу. Тейпту бахцу Ахмаду. Хунд Элча Ахмад Сулейман Суама Ваниха. Никар Хуайл. Даязин Кинеги, Кинеги. Даязин Тейп Нишдат Уша Гашли Нихайду бахцу. Но возникает вопрос. У Ахмада Сулеймана, тот, кто знает его работу, Ахмад Сулейманов никогда от себя не приписывал какие-либо тейпы. Он приходил, и в этой местности те, кто говорил,
их зафиксировал. Точнее, он от себя никогда ничего не писал. За свои собственные деньги он ездил везде, фиксировал. Я знаю по себе. Сотан давона масла мелхи хавецой. Мелхи сигаурisa айлманчуиза дикнохче историю кинчи языцу во времена Ичкери еще написал. Он говорит, что мелхи это тухум. И он разбивает на тейпы определенные там деления, дробления. Хайла, тейп олила, хайла, тухум олила, хайла, шахар олила. Суть не меняется. Никто этих людей не убирает из этого общего мелхи бошо. Название келар, да бошо бачу. Хон мюлха название из мелхи бошо. Но тейп алар, тухум алар с точки зрения у вас было государство, первое государство, назовите, вы сим-сим ол. Государственное правление, там, масла бахасом. Система, чисто чеченские было, душнуцы. Там-то ирландские, можно сказать, сейчас и некоторые хазарские. И да, чисто чеченское, сим-сим государство его хаются. Это государство юкаха, государство должен быть король, должно быть третье, десятое. Ну, понимаете, да, система государственного строительства, централизованных, демократических, и описать нам под общее лекало, под общее ты не можешь говорить о чем-то, когда есть другие государства под общим стандартом международного принятия. Допустим, пример я Лешу. Есть номера на машинах, вы видели все, да? Ну, как у любой организации, у нее есть своя структура. Да. Да. Вот, допустим, Россия подписала какие-то международные документы. Вы знаете, почему в российских номерах нету буквы «ы», нету буквы там? Латиницы, потому что их не существует. Абсолютно верно. Должны подходить под стандарт. То есть вот эти буквы, которые на номерах, они пишутся как латинские. Хотя которые читаются в латинском, точнее сказать. КПА на английском. И везде они, в Грузии, в Армении, в Америке, везде они считаются как КПА. Это только в Советском Союзе было. Чирли, Мырли, Бокш, Ишхилович. Вот здесь нету такого. Вот по таким же стандартам есть государственное непосредственно строительство, государственного устройства. И когда ты говоришь и тохум что и этнос что и тейпнаш что, чтобы мы должны показать, мы умеем, мы как люди, мы до сих пор не живем в каменном веке, алла. Айлман штагет не что. Дагет на хокко цан айлман что ибах ахмадов салвен ини стат хилди штат цари галдур динаба. Это объект было на стухманте примеряли. Точно так же есть и в ДНК проекте. В ДНК проекте почему-то все думают, некоторые глупые люди думают, что ДНК должен состоять или из J2, или из J1, масла бахаса. То есть они самые чистые, они самые крутые. А сегодня акабах. Это самая большая ошибка, если кто-либо такое делает, из-за разных санчора, питан дольше. Почалка речь, не то что, даже егиох это что даже камелдуй. Кто не рекомендует и вовшек борт. Нет, там юг и дух дартации. Просто саха-ардуй, именно не понимать смысл этого ДНК. И вообще, как может ли существовать, назовите хоть одно государство или республику в мире, реально существующие, не те, которые там какие-то там ямайские чукчи, которых 10 человек, это народом ищсабашилось, где хотя бы за 100 тысяч человек его хоть одно государство из всех государств, 200 с лишним государств мира Юмачуса, хоть одно государство назовите, где есть государство с одним ДНК, с одной гаплогруппой. Нет такого быть не может. И быть не может. Почему? С точки зрения медицины это является инцестом, это является самое большое количество больных детей. Просто этот народ просто вымрет. Он не будет жить, потому что у них будут умирать дети, они будут получать различные заболевания. Кровосмещение. Это патология. Да, это кровосмещение. И этого делать нельзя. Но по глупости своей некоторые люди считают. Кстати, от этого появляются дебилы-дети, дети, которые очень сильно врут. Любую им чушь расскажешь, они будут кляться, божиться, что это правда и ничего нету. Кстати, челюстной, те, кто есть среди вас, если есть стоматологи, они знают, что даже у таких детей появляется своеобразный прикус, челюсть бывает своеобразный.
оттенок Очень голого. ярко выраженный прям бывает. Абсолютно верно. Не то что. И они в основном бывают одного цвета. Только цабуас бебуч. Вот это признак и инцеста, признаки многих других вещей. Эти вещи и в религии запрещены, потому что тебе говорится, что раньше это было очень серьезно. Щичи, мягче, хажможал, хаквелаги, то есть четверюродные братья, ни в коем случае нельзя было жениться. Могу ахму, хахубакою. Не то, что и разные тейпан дала, уж роушие, дакхил, уж даже роушие, ялу, ягайтаиш сахался. Имеется в виду, я кант бог душони. Разные гаплогруппы, это признак развитого общества. Если твое общество развитое, к тебе будет идти миграция, Это какие-то культурно-социальные связи прослеживаются. А у кого однородная там гаплогруппа, значит, оттуда уходили, они были неразвитые, и к ним миграции не было. Точно так. Но это закрытая система, да, она не жизнеспособна, конечно. Точно так же, мои братья, точно так же и с диалектами. Язык, который не имеет несколько диалектов или наречий, считается сам диалектом какого-либо другого языка. В любом случае язык должен модернизироваться, модернизация, он даже ваймата, машьянняс, ваймата, болт, бас, ваймата, ушел и механизм названия даса, ты эти слова заимствуешь у того, у кого она есть. Да, не надо придумывать велосипед, чтобы там назвать это слово как-то. Вот есть слово, заимствуй. Русский язык состоит из 70% заимствованных слов. Также и остальные языки. Пикассо. Кто собрал вообще первый русский толковый словарь? Датчанин? Даль. Язык должен развиваться и модернизироваться. А у кого нету там, у него очень скудный запас слов, он может там, не знаю, тебе вообще... Пикассо, единственное, есть одна проблема. Как делали наши предки? Царь Гинсюк делал дуашдуй, масла кел дуашдуй, за олк телефона. За связи и сам дол хума ночь матах цин дуашдуй хуша, хаза хуша, подогнать дяша, цун хуман масла حق يتسهنسي مرغ الخليل يقدك خليل هنس حسن بكا تستطيع يلازم شو أشياء أساسا يميق غير рыжий оттенок, ножи, и как он это все, это должно быть вот так научным образом подогнано. Масла, ня, ой смысл, ня, шию, там деши, ня, дверь есть, ня, бежим те масла, басом, но почему говорили ногчи так? Хотя, бог что, куда. Изначально, когда первые двери делались, они делались именно из кожи. Сундерцуна. Закрывали проем, да. Да, вместо двери его использовали. Язык, образный язык, потому что у тебя там немного в сельском хозяйстве животноводства, там шалгу и там бяли, много слов не надо, да. А сейчас миллионы вещей, которые нет названия на чеченском языке, и тебе волей-неволей приходится заимствовать слова. И это нормальный процесс. Если твой язык не развивается, ты пещерный. Использовать слова нужно. Использовать слова нужно. Но они должны и образно, и смысловые быть именно чеченские. Но не нужно потом говорить, что это чисто чеченский дуашдуи, потому что оно к чему-то, да. Нет, конечно. Диван, не ой, арабский дуашдуи, диван, место, где ласк,
Да, шват дашнаш модылы, ласт, Интернациональный деш, модуш, интернациональный модуш, такие, модернизация языка. Тебе не надо придумывать обратно велосипед, если вот рядом есть это слово, ты можешь его спокойно заимствовать и использовать. Пикассо, вы матахты худу хайшун. Хахдельчур харместниш, яхтажим талам бяшорса. Звука созвучный дешнишдат, вы матахса на зафиксированный шибашу халха, этнограф сам, цани матах, доучухтери дат. YouTube ча, война история, ухта, война египетский, да, вой. Вот там расшифровки, это культурный прямой эфир, вести место. расшифровки, هنسا الخلوة دويخي خلوة لو تقدرين حدوش دويسا إذا شبع شو حالخة سوغل سرعة попост عيازينو по звуку течения по камням эла хи мухолу хи ту яшил оухтер хенс ажбуй аж изи хенсу атир қалин хабаша о ёхцу гуи гу ахчу ахензу берти воч адмуда имад яшлек жимчу вохчус агоши хизлочу ачу бахту оли so дюхл яшил и звука созвучный дешништуй бишвой нахчи мата инзер докту цу хугойта وي موحدة تعامتي حياة باتباخ خيتيو نو عربي وجا بوسا научный лингвистики звукоподражение اتشو احا تعامل تلوش وخارت اتلوش تباخ نو сам факт это созвучное звукоподражение дешнеш вой маттахил шуру قيقي и дохда дубах вой маттахи тани матта дочтол это канал, война Христа, объяснять, да, он. еще до олимпийского шиндеме Гаргуля, журавли сейчас, гаргуляш, олвы, гаргуля, олвы, из-за цер адат модубо, и самый гова ящик, хало ёк боцари, ой, вожак. Гаргули, ночи мата, гаргули, ой, инда гаргули, ночи два штуэль. Мой гаргули, а цера использует орнитолог, цера исследований, на цер вожак му хожбо, и самый громкий аздегду и хожба, а ночи мечерур, гаргули, цеюк вейди. Интересно, английский матбуй арба табель шоло бош английский матбух дешниш дукдош но это английский мату цаун динеха дизвойна хензвой ол хеч хомер ха есир англичан именно шематю хеч хомер хенц хатса үтшэ шаш юк дохштух кел английский мату матбуйцар Французский дух дешнеш ду, английский немецкий дешнеш духу ду. Не, в Европе... Это одна языковая группа, Хердудери, романо-германский. Европе латинский дешнеш дух, большинство английский дешнеш матуа. Цар хуба хайшун, Европе мелбул матвуй бючмол. Немецкий матир бух бошубах. Англия хам до 15 века английский мат бисна бацбах, французский. Французский. Да, цундель, ну, основа всех языков в Европе немецкий мат бубахца. Хотя вся Европа немцев считала вот буквально до недавних пор, да, в историческом времени. От германских племен же произошли все европейские государства. Готы, вестготы. Вопрос там очень спорный, потому что вся их история, допустим, самые главные три государства, которые были, считается, что от Карла Великого додвинули. У него было 3 сыновей и разделились так. Появилась Италия, Испания, Германия, Франция, а лишь и уже те же саксы, это те же кельты, если так глубже копнуть. На самом деле, да, то, что из Германии, там цыган мадуали, потом они уже начали. Во Франции правят кельтский, германский, хотя сами французы это галлы. И кельты, Ираки, Хаббел Бубор, и Богодуи. Это правда? Что? Что кельты выходцы из Ирака.
Я такого, честно сказать, не слышал, честно. Первый раз слышу. Но, вежли, посол Шушадыш, Вов Пятчер, вы все стали у меня романистами, германистами, англичанами. Давайте спустимся на грешную землю. Я вам хочу ознакомить вас с одним материалом в самом начале, заложить. Идея эфир, что я считаю, что это не меньше важно, но это по тематике очень важно. Я хочу быстро вас ознакомить с этим материалом, что Шушадыш отличный. Я считаю, что этот материал важный, и это касается нас. Те, кто не слышал, по крайней мере, должны с этим ознакомиться. В начале самого нашего эфира я заявил, что этот вопрос Байсангурт и далее. Почему-то все сказали, древняя история наша никому, как говорится, не сильно интересна, но все-таки давайте. Оказалось, что Байсангур-Биноевский важнее, чем даже древняя наша история. Наша Балкуду. Нахчи или хуриты, кто древнее? Вопрос, хватит. И я, сделав небольшой анализ, хочу вас ознакомить с ним быстро, чтобы вам было понятно. Меня давно интересует этот вопрос, кто из этих древних народов стал первичным этническим элементом формирования всех народов Кавказа. Но при этом я знаю, что коренными народами Кавказа не являются многие современные народы. Например, некоренные азербайджанцы, армяне, балкарцы, карачаевцы, кумыки, нагайцы, трухмены, турки-месхетинцы, осетины, талыши, курды, таты, ассирийцы, езиды. Коренным автохтонным народам Кавказа относится, слушайте, это очень важно, между прочим, чтобы вы даже знали, хотя есть вопросы небольшого характера, спорные, допустим, я бы не сказал, что балкарцы и карачаевцы являются пришлыми, но, видать, эта научная работа непосредственно ведет к чему? Из-за их языка они взяли, тюркские языки Алматы. Они утеряли языки, они, походу, вообще не знают. Коренным автохтонным народам Кавказа относятся следующие группы народов. Картвельские народы – это грузины, сваны, мигрелы, лазы. Абхазы-адыгские – это абхазы, абазины, адыгейцы, кабардинцы, черкесы. Я не знаю, почему он кабардинцы, черкесы вообще записал отдельно. Это адыгейцы, это говорит о слабости его знания. Абсуги, убыхи. Нахчийские народы, чеченцы, ингуши, кистринцы, бацвийцы. Дагестанские народы, это к коренным относятся. Дагестанские народы, аварцы, агулы, андийцы, арчийцы, ахвахцы, бугулцы, бештинцы, ботлиховцы, бодухи, генувцы, гадаберинцы, гунзипцы, даргинцы, дедойцы, кайтакцы, каратинцы, крызы, кубачинцы, лакцы тоже не коренным относятся, лезгины, рутульцы, табасараны, тиндинцы, удины, хворшины, хинагульцы, чамалалцы, цахуры. Все-таки, и все-таки, как мы имеем, и все-таки, какие мы имеем сведения об этих древних народах, хуриты и нахчи. Хуриты – древний народ, появившийся на территории современной Месопотамии во второй половине третьего века, тысячелетия до нашей эры, и принадлежавший неизвестной языковой группе. Они известны с третьего тысячелетия до нашей эры Северной Месопотамии и по левым притокам Тигра. В Сирии и Месопотамии жили в перемешку с семитами. В 16-13 веках до нашей эры хуриты создавали в Северной Месопотамии государство Митании и оказывали сильное влияние на Хеттское царство. Как раз таки о хеттском государстве мы говорили в прошлом эфире, вы знаете, когда я говорил, что имели сильное влияние на хеттское государство, почему-то опровергали. Но с 13 века до нашей эры они захватили государство Хаяса на Армянском Нагорье. В те времена это Нагорье именно имело другое название. В первом тысячелетии до нашей эры хуриты жили разорванными ареалами по западным, южным, восточным окраинам Армянского Нагорья. На сегодняшний день нет точных сведений о происхождении хуритов. Известно, что хуриты наряду с урартами принадлежали кавказской группе популяций и происходили с Армянского Нагорья, а возможно изначально из Закавказья. Но уже в середине третьего тысячелетия до нашей эры распространились и к востоку от реки Тигр, и в Северной Месопотамии, и в областях, расположенных к западу от Ефрата, в частности, в Северной Сирии, куда они с древнейших времен проникли мирным путем. По поводу хуритского языка существует консенсус ученых о непосредственном его связи с урартским языком. Родственные связи хуритского языка остаются невыясненными. По мнению Старостина, он находится в отдаленном родстве с современными северокавказскими нахчийскими языками.
начиная с конца второго тысячелетия до нашей эры и до 4-2 века до нашей эры, хуриты наряду с урартами и некоторыми другими народностями участвовали в процессе сложения армянского этноса совместно с восточными фригийцами. Вот так это касаемо хуритов. Что касается нахчи, это название древнего народа, объединяющее предков всех. Ну, вы должны понимать, конечно, напишут в советский период нахчийских, всех войнарских и дагестанских народов. Часто это название связывают с именем Ноя в Библии. В Коране это имя звучит как Нох. Часто многие историки связывают происхождение нахчийцев именно с Нохом. Так ли это? Я в этом сильно сомневаюсь, так как считаю, что Библия изначально была написана как книга о древней истории израильского народа. Как раз таки вот этот метод очень сильно используют наши анунакит и хайншбат, вахвальщина богохульникш. Аллаху ацидейл, поэтмарвати бош, ашуцаб, баранщацуй. Они особенно сильно используют эту методику. Изначально была написана так. Я в этом сильно сомневаюсь. В книге «Древняя история израильского народа». Книга была написана примерно в 13-11 века до нашей эры. Древний нахчийский народ уже в это времена давно существовал. Кроме этого, Библия написана на основе более древних шумерских легенд. Если в шумерских легендах Утнапишти спасся от потопа, то в Библии это имя было сознательно изменено на имя Ной. Ведь Библия прославляла только израильский народ и всю его историю. Коран много заимствовал из Библии, так Ной превратился в Ноха. Но все-таки есть сведения о том, что народ с названием Нахчи все-таки существовал, и этот народ населял обширную территорию Кавказа, а не только северо-восточную его часть. Даже название города Нахичевань говорит о том, что древнейшими жителями этого города были Нахчи. Видимо, Нахчи были древними жителями всего Кавказа. Считается, что жители Урарту, были хуритами. Но где проходила грань между нахчийцами и хуритами? Многие ученые считают, что эти нахчийские языки ближе всего стоят к хурито-урартским языкам. Более того, реконструкция древнейшей истории нахов невозможна без интеграции обширных знаний, накопленных мировой ориенталистикой. Не следует также забывать, что Кавказ с древнейших времен был составной и весьма важной частью того обширного региона, который с эпохи неолита был известен как основной источник обсидиана, медных, свинцовых, железных руд, необходимых так для производства орудия труда и военного снаряжения. С начала письменности в истории человечества Кавказ вместе с прилегающей к ним с юга районов Малой Азии и Восточной Анатолии известен как центр металлургии древнего мира. В российской науке до 60-х годов этого века не признавалась ключевая роль хуритов в инициации куро-аракской культурной неолита. Уровень материально-духовной жизни племен носителей этой культуры оказался значительно выше, чем он представлял еще сравнительно недавно. Материалы поселений по-новому обрисовали хозяйственную базу древних южно-кавказских племен с ведущей ролью скотоводства, складывающей уже в конце этого периода отгонную форму. Неожиданно высоким оказался и уровень металлопроизводства, остатки которого были обнаружены повсеместно. Были установлено, что уже в этот отдельный период оно находилось на стадии сознательной металлургии, когда были основные такие сложные процессы, как выплавка металла из руды, совместная плавка различных металлов, отливка широкого ассортимента изделий в формах дальнейшей их обработки. Как было сказано выше, наиболее ранним местом обитания хуритов в Передней Азии считаются верховник Тигра и его восточных притоков Верхний и Нижний Заб, Диала и Дуэхи. Впервые замеченные в клинописях тексты из Непура, религиозного центра Шумера, слова, примеченные детерминативом, совпадающим с аккадским названием страны Субарту. При этом термин Субари в древних клинописях текстов выступает как синоним слова хурит. Их земли к северу от Шумера были населены еще с эпохи мезолита. Для подтверждения родства нахчийских и хурито-урартских языков полезно обратиться к мифологии нахчийцев и хуритов. Так, мотивы рождения героев из камня Сеска Солса в
куми в хуритской мифологии богоборчество Курпармат и Кумарве, соответственно, в нахчийской и хуритской мифологии, а также всемирного потопа имеют бесспорные параллели в обеих мифологиях. Много света на этимологию древнейшего хуритского и даже шумерского корня мат может пролить сравнительно его с нахчийским корнем мат-мет. Большой знаток нахчийского языка, писатель, говорил в старину, при встрече обращались друг к другу. Метмаккал мичадшу. Максимально адекватный перевод этого вопроса на русский язык будет выглядеть примерно так. Где ваши корни? Родина, родной край. Но это голландский диалект, что учат. Все прочитанное выше нами понятно, но есть еще один важнейший факт в истории народов Кавказа, который особенно сильно касается истории нахчийцев. Во всех исследованиях этой истории многие историки ошибочно или сознательно не замечают историю еще одного древнего народа субарийцев. Нахчи являются потомками населения, обитавшего в районе Шумера, реки Тигра. Нахчийские тептеры, чеченские тептеры, пунктом исхода чеченских племен называют Шемара. Далее Нахчуван, Кагызман, северо-восток Грузии и, наконец, Северный Кавказ. Однако, скорее всего, это относится лишь к части чеченских, нахчийских тухумов, так как маршрут расселения других племен несколько иной. К примеру, шаройские культурные деятели указывают на Ленинаканский Шаройский район. Тоже можно сказать и о некоторых кланах Чеберлоя, так как Хой, стража, дозор, Хой и Рани. Все эти попытки изучения происхождения чеченцев приводят на территорию плодородного полумесяца. Это территория, включающая Древний Египет, Ближний Восток, междуречье Тигра и Евфрата. По этой теории древними нахчи жили на землях самых древних цивилизаций Средней Азии. И это опять-таки схоже с нахчийской легендой об исходе из Шемара. Но какой же народ ушел с территории Шемара? Какой народ жил там до прихода туда шумеров? Они пришли туда с юга, с легендарной страны Дильмун. Именно шумеры принесли новое название междуречия Шумер. Это изменение названия страны Штамар, которое было раньше название обширной территории северо-восток Аравии. До сих пор на севере Омана существует город Шам, как память о древней стране Шам. Древним народом, жившим в междуречии до прихода шумеров, были субарийцы. И именно они после прихода шумеров ушли на север, и там после 4,5 тысяч годов до нашей эры появились страну Субарту, страна субариев. Именно субареи, местные племена хуритов, стали основной для основания государства Урарту. Таким образом, Урарту являются не только потомками хуритов, но и потомками субарийцев. Напомню, что субарийцы как народ сформировались примерно 35 тысяч лет назад на основе переселенцев потомков атлантов. Этот народ занимал промежуточное место между древнейшими народами, тоже потомками атлантов, аккадийцами Ближнего Востока и туранцами Восточной Азии. На этот народ современные ученые долго еще признавать не будут, так как современная историческая наука еще не признает существование Атлантиды. Что в итоге можно сказать? Возможно, это нахчи являются прямыми потомками субарийцев. Прошу не путать это название с ариями. Ведь некоторые исследователи считают, что субарийцы ушли на север не только на территорию будущего государства Урарту, Южный Кавказ, но много их ушло значительно севернее, на Северный Кавказ, вплоть до северо-западного Кавказа, Абхазия, Краснодар. Там существовала очень развитая ушуйская культура. Племена этой культуры торговали не только с Древней Грецией, но и с Финикией. На эту тему истории народов Кавказа можно много рассказать. В ней много тайн и интересных фактов. Но в современной исторической науке пока господствует упрощенная этническая история, основанная на упрощенной дарвинистской и материалистической основе. Человек произошел от обезьяны, которую я считаю сознательной глупостью. В итоге этой своей небольшой статьи я скажу следующее. Хуриты являются древнейшим населением не только всего Кавказа, но и Северного Междуречья, но и, вероятно, и Малой Азии. С появлением на территории Кавказа субарийцев, переселенцев в Месопотамии, появился новый народ – нахчи, жители всего Кавказа.
Хуриты остались на территории только Южного Кавказа, в севере Междуречия. Далее история нахчийцев пошла самостоятельно. И эта история начинается во времена Куро-Аракского неолита, с 5-го тысячелетия до нашей эры. Разделение нахчийцев на другие народы – это был длительный процесс, о котором надо писать большую статью. Но кто заинтересовался этой темой, такие статьи найдет и так далее, и тому подобное. Вот такая вот статья научная, по крайней мере, опубликована, которую я заинтересовался и прочитал ее вам. Конечно же, исходя из всего данного, то, что сказал... Автор кто, Баслам? Автор кто? Автор, сейчас скажу. Автор Санада Язеля. Анатолий Перминов, Эл-Ухи. Есть такой автор Анатолий Перминов. То есть он собрал там, ссылаясь на различные, опять же, как я сам Бакаев делал. Таких статей я очень часто натыкаюсь. В них, конечно, есть и рациональная доля правды, конечно же, вне всякого сомнения. Но я не знаю, насколько глупый человек должен, который задал вопрос касаемо того, кто древнее, нахчи или хуриты, это, конечно, он настолько безобразованный с такой веси. Освободил. Шмал так рвалит, что то сойти. Так верит, вернулся. أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم لا إله إلا الله. Мне повезло жить под мечетью, не Сундыр. Восточный Ламас пропустить и дальше. Выжри, что я хотел сказать, вот зачитав эту статью. Конечно же, мы можем с чем-то соглашаться, с чем-то нет. Вопросы касаемо что я не согласен. Я вам могу четко указать, карачаевцы-балкарцы не являются пришлым народом. Они утеряли свой родной язык, и тут ничего такого нету. Это раз, это и показывает и ДНК-генетика. Что касается Ноя и этой версии Нуха, то, что якобы взяли из Библии, взяла у шумеров, и евреи переделали Библию под себя, это уже Аллаху Алям. Но то, что Коран, из Корана, что Мухаммад взял это из Библии, это ложь. Ну, там, саллаху алейхи вассалям, тут, конечно, Мухаммад не указывается, но то, что мусульмане взяли из Библии, это ложь. Совпадение с Торой из Библии вполне может быть, но, по крайней мере, история, насколько я знаю, история не говорит о том, что пророк Мухаммад владел Библией или Торой, то, что он ее знал и так далее. Он определенные пророков полностью говорил, что это правда, но остальное мы, по крайней мере, не видим. То есть здесь есть небольшой отблеск того, что видно сразу кешчу, язеню, статья, язеню, гуштутига. Но без этих небольших прибавлений, то есть
проблем, которые есть, в основе своей все, что он говорит, оно совпадает с основными догмами истории. Единственное, по Ближнему Востоку там еще могут быть небольшие спорные вопросы. И тут распространение ареал проживания и момент чаюцыга. Но вот эти моменты мы должны их знать, мы их должны зачитывать, и мы должны знакомиться это для изучения общей нашей истории. И узнав это, вот в эти моменты, вроде бы о древней истории говорится, но здесь же перечисляются автохтонные народы. Примерно. Блюменбах вообще из них ровно половина вообще не считает из тех, которые автохтонные. Он называет... Башлам, я, знаешь, как эту ситуацию для себя понимаю? Я могу ошибаться, но, может быть, у тебя там, может быть, у тебя похожая ситуация. Когда обсуждать начинают те же шумеры, Аккадское царство, там, митяне, Дукболчер, Мухетинс, в моем понимании, что те тогдашние эти государственные образования, что Урартуху или митяне, не знаю, гаргарейцы, они практически цивилизации были. Если аналог провести, это вот что-то, Россия, Мую, есть, да. Ну, да, в кавычках назовем его, государство, образующее этнос, это русские, и есть другие народы, которые на территории живут. Есть язык государственный один, там, русский, например, да, и в регионах есть. Вот в моем понимании, насколько я этим интересовался, вот что-то вот такого плана должно, оно было, скорее всего. Но он, видишь, здесь что правильно, то, что он подметил, видишь, с точки зрения генетики совпадает с историей. Вот что, когда один плюс попадает на другой плюс, это, как говорится, два плюса, когда бывает в истории, это уже из области гипотезы, оно переходит в конкретную уже в реальную историю. Некие факты, да. Конечно, смотри, в чем именно, почему я Дело в том, что на самом деле субарийской, вот то, что он говорил о субарийце, оно совпадает. Оно совпадает и с Хуай, и с Варанда. То есть эти области, на самом деле, Чебервай, Шарвай, Шеймахка, Хадахка, видишь, это говорит о разных субстратах, как раз разных гаплогрупп. Абсолютно он правда говорит. Да. Иран и Пакистан, Афганистан, это L3, это достоверная информация. J1, J2, это Шам, это достоверная информация. Это возможность. И остальные, он перечислил, там, третье, там, он говорит там про Шаройский кластер, что они там из области Ван и так далее. Это там и Q есть, и остальное тоже. Получается у тебя L3, Q, J1, J2. Абсолютно по ДНК-генетике это совпадает. Явление, оно совпадает с историей. Все народы или все этносы как раз-таки именно таким образом собираются. Перемешались. Конечно, перемешались. И мы не можем говорить, что вот мы чистая раса, мы вот это. И, видать, определенный период дала. Опять же, мы же говорим о гипотетических вещах. Эту версию про Ноя, пророка Ноха, то, что говорят. Опять же, насколько это достоверно. Никто не знает гаплогруппу Ноха. Нох не был семитом. Хотя евреи и другие пытаются, потому что в то время не было семитских племен. Не было такого названия. Ну, мы не будем опираться на пропаганду их, но можно прийти к тому, что как ни крути, нохчи, хал-хал, понятно, но так или иначе, ну, и наш язык к праязыкам можно отнести, и народ как бы один из, если не самый первый. Древний язык, это понятное дело, но мы же опираемся сегодня на чем? Мы опираемся в основном на письменные источники. Письменные источники скудны, потому что запрет был, мы, как и предатели Родины, даже тот же Туманов, когда я начинал Старостин, я начинал говорить с нашими некоторыми докторами исторических наук, они говорили: Башлам, осторожнее будь. Не все они одинаково писали. Я завтра постараюсь сделать эфир, мы продолжим. Там есть еще две темы, которые нам очень интересны, мы должны с вами. Сегодня мы просто ушли немножко в другую сторону. Я надеюсь, что мы эти темы... Это очень важно. Почему? Для понимания общей истории нашего народа. Это важно. Те люди, которые говорят о 300 лет, 200 лет тому назад, это чисто пропаганда ижуктющая или же мужгющая шела, уайн бедаци, уайн хаэртага на доступе,
к ресурсам, мы должны использовать. Этот человек написал нохчевации, по крайней мере, видать, он там не с самой лучшей стороны относится к ним. Но есть вот эти версии. Я, если хотите, потом еще зачитаю армянскую версию, вы от нее просто вообще будете в шоке. Баштан, смотри, вот есть два мнения, я не знаю, ну, я не настолько глубоко в этом разбираюсь, он хезек, и как Сейх Хаэлаг, якобы серьезные историки, ну, скажем так, полевые работники, да, не теоретики, а серьезные, очень скептически относятся к информации именно армянских как бы источников и, по-моему, и Гюржи. И Гюржи почему-то, я слышал. Ну да. Тут, когда я это сказал в эфире, сразу же стукачи нарнийские вырезали этот момент, сказал, что, мол, чеченцы гадят на грузинских, гадят на грузинских ученых. Да нет, мы говорили общий мировой стандарт, вот именно армянские, да, именно. Они считаются, недостоверный, мягко говоря. Да. Это не мы говорим. Не, вот я к чему веду? В то же время, ну, якобы есть очень большие архивные материалы, они именно в Грузии есть, и именно в Армении есть. Я думаю, если там тоннами их перелопатить, в любом случае, там, наверное, есть какое-то зерно. Я, знаешь, что сказал Хасан, когда я общался с ним на эту тему, как раз завтра я постараюсь вам зачитать, если получится, если я сохранил, какая бы она ложная ни была, армянскую версию, ну, я хочу, чтобы вы ознакомились, чтобы вы знали, что они говорят, что другие говорят. Гюржиш Кхасча, Эрмлос Човай навстречу Богу царь. Предоставлять ее информацию. Шайк Халуба. Гюржиша Цажим Малца Цаму Эрдогана, все равно дачуахата курылıyor слегка иштобарцу относиться к вот нашей истории. Ну, целша ош беш бубарцу, но ош бубарцу. Но мы сегодня, у нас достоверную историю рассказать никто не может, кроме Всевышнего Аллаха, его никто не знает. Мы никто не можем говорить, опять же, есть очаг появления какой-то гаплогруппы, мы не можем ее изменить. Так как мы хотим, Бунах, Кузар Дабаган, Буоцар, Афганистане Дабаган, Кирик Дабаган. Но я хочу сказать для таких людей, на сегодняшний день, как вы считаете, Дауан, Иране, Пакистане, Афганистане, Алур Бурсагуй, природа ведь не изменилась. То есть люди, особенно наши ногчи, они выбирают именно такие места, где жить комфортно, хорошо и привязываться к этой земле. То есть даться белше, иметь до конца держать. Пошла. Раз мы о ДНК говорим, там одну вещь хотел добавить. Вот в науке, биологии, генетике есть нормы. И вот послушай, во всей Евроазии, в Европе, в Азии, только у двух народов показатели неуклидной замены не равен нулю. Это у чеченцев и англичан. Но у чеченцев он самый высокий 0,154, а у англичан 0,014. У всех остальных там 1000 народов Евроазии он равен нулю. Расшифруй, пожалуйста, о чем говорит вот этот показатель. Это отклонение от кодов нормы ДНК. То есть изначально, да? Чисто во всем мире, Евроазии, и это и на Бог, короче, и это говорим не мы, это говорят ученые. Да, было бы хорошо, если бы ты эту статью нашел бы и скинул мне, я бы ее с радостью опубликовал. Такие вещи нельзя упускать. Вот в Евроазии, наверное, 1000 народов, да, живут в Европе, Азии, там Китай чуть ли не до Японии. Ну, основу вот этого тезиса и основу тезиса Хильчани вообще если это есть научный журнал, где ты это прочитал, да. И самое интересное, что всего лишь у двух народов, у чеченцев он равен 0,154, у англичан 0,014.
14. Представляешь, насколько у нас он высокий? Ну, я хочу Там на сказать, порядке прям выше, не раз-два, прям. Да. И больше ни у кого нету этого. Вообще ни у кого нет. От слова совсем. вот эти вещи, как раз-таки, они, конечно, немножко... Я понимаю, что некоторые люди, которые там являются полукровками или другими, там, это может не понравиться, но все-таки суть все равно, как говорится, кашу маслом не испортить. Да, Вот я вам сейчас простыми словами скажу. Это в научной терминологии это индекс отклонения от нормы. Просто таких, как мы, нету, Бахтар. Вот действительно, вау, особый Бахтар. Вот ученые говорят это. То есть, если мы за норму берем 0, правильно я понимаю теперь? Мы У за норму берем всех 0. народов 0. Вот. Вот Точка они идут отсчета просто это 0. И у нас конвейером идут, 150. все народы идут конвейером. Индекс отклонения у всех 0. Вот они конвейером идут, вот как бройлерные цыплята. У нас, вот среди всех этих народов, вот этого конвейера отклонения самое высокое. Мы уходим от всего этого. И у англичан. Ну, у англичан он в 10 раз меньше. Если не в сотни. Вообще-то англичане считаются одними из тех, кто очень сильно соблюдает чистоту крови. То есть вот эти Вот вещи... представляешь, не очень он в сильно... научной терминологии это индекс отклонения от нормы. Даже код у него есть, G6, по-моему, называется научный. Интересный факт. Да, вот гумаца бахмас наху вайндо годунянти прит университет шу алан что бош кай бахли хон шу шумер что бош. Алан что теман, это мы тоже как-нибудь его обязательно... Не, гумаца аташ маду, аташ гонда беш бух, гонда беш варди хабеш, апаз ди хабеш, что душуниш бох. Бакар, хажалт ахвай ихум дяшхули. Вот, понимаешь, что сейчас у нас идет устный чат. Мне, как человеку, я знаю, если ты сказал, то ты мне скинешь ссылку. До тех пор, пока мы это не опубликуем, не зафиксируем, это будет то, что мы просто сидим и Бакар, Муаммад Башлам и остальные... Башла. И выше эфилиот шхена сун дистеле осидот агужи историкшит. Версии совет эдил шхена царец. هو كوارمة اليوم علما باش تطلع تسلسل تأثير وتغير الحقيقة خوش مس تعورك شو ديستلي شون إتهم زابي سينخله نارني إنه جورجي تشات شوا سايد شوا هو تيك توك شوا ياسي أوش ديش على وشونش принижать меня шо харбо خيب دخل شو بس Да, иду я же тебе об этом говорю. Все, что мы говорим, есть как раз Муаммад Элиркай, есть официальная статистика в истории. И вот по истории с официальной статистикой слабо считается первое место армянское, второе грузинское, третье греческое. Греческое, все правильно, да. Да, греческое там третье идет. И Швейцария. То есть слабый бог. Много косвенных доказательств, а прямых доказательств как таковых очень мало. Но исходя из этого, мы, опять же, мы-то ссылаемся в основном на грузинские, армянские, если есть, конечно, греческие. Не, смотри, имея просто колоссальное лоббирование грузин, как национальность, да, вот в советское время, да, вот когда весь мир смотрел на учебу, образование и ученых Советского Союза, даже тогда, имея такое лоббирование, Сталин, там, все остальные, они все равно не брали за основу и, как сказать, на ссылку эти источники. Это же не мы говорим. Нет, что кто бы что ни говорил. Ну, открой любую энциклопедию. Я листал их часами, глаза уставали специально. Но это же неудобно тем, кто на них ссылается, поэтому... Нет, да пусть не ссылаются. Но я говорю, вот у меня вопрос, почему и на них не ссылаются? Вот советскую любую энциклопедию открывай, народов, языков, лингвистики, там... Ты что, ты говоришь про какую-то совковую историю, это все неправда. Так что совковая история, отбой. Ну да ладно, на этом... Опять запись делают, да? На этом мы закончим, конечно, сегодняшнюю дискуссию.
Завтра обязательно, да, я постараюсь. Вот сегодня 2 человека поддержали, но ничего, мы завтра постараемся сделать эфир и продолжим с важных тем и попытаемся. Меня тут упрекают те люди, которые смотрят в Ютубе. Кстати, сейчас идет и трансляция в Ютубе, в Фейсбуке, ютубовским моим братьям Баркалады, Резхилда, Адухдадошу за поддержку. Хочу сказать, я не знаю, то ли норнийцы это пишут, то ли кто. Уважаемые не знающие люди, поясняю вам, стрим подразумевает под собой сбор поддержки канала, то есть донаты и так далее. И он длится обычно не меньше 5-8 или 10 часов. Нормальный стрим, чтобы вы знали. От того, что я захожу и даю всем говорить, и мы проводим свой эфир 3 часа или 4 часа, это не моя прихоть. И мы здесь не сидим просто так в потолок плюем или сплетничаем. Мы хотим прийти к какому-то нужному эффекту. Если бы здесь сидела бы какая-нибудь баба и показывала бы свои различные части тела или свои губы, или рассказывала, говорила, материлась, вы бы сидели бы, развесив уши, те, кто это пишет, я говорю, часами, и говорили, «Кан ела, продолжить ела, Здесь стрим обычно подразумевается, что он должен быть идти долго. Но обычно так бывает. Я понимаю, если вы хотите коротко, я могу просто зачитать материал и выйти. Но кому это будет интересно, с учетом того, что у нас читать вообще почти что не любят, и некоторые люди у нас таковые, что хотят поделиться своим мнением, и поделиться одна голова Башлам. хорошо, 17 лучше. Башлам. Про индекс G6 не хухлы-мухлы пишет, а пишет, оказывается, Московский государственный университет международных отношений МИД России МГИМО. Я тебе прошу кинуть ссылку, где ты это прочитал, надо выдержку сделать и запостить ее. Вот самое нужное ты никогда не сделаешь. А ненужное, ты, подписав свои подписи, поставив, не посылаешь. Как будто я твой материал пытаюсь украсть. Мне не надо это WhatsApp я скидываю. понимаю, ты автор, ты собственник, я Нет, знаю. это я WhatsApp скидываю. У меня еще WhatsApp группа есть. Ну вот поэтому я тебе говорю, присылай мне средств материалы, чтобы мы как бы первые должны. Мы вот все, что у нас приходит, первый публиковать. У меня просто-напросто столько материалов в очереди стоит. Но он думает, что вот просто-напросто я сижу, мне делать нечего, я не отвечаю ему на вопрос. У меня столько этих материалов, и я не знаю даже, 10 вкусов в день, а потом сижу и смотрю, лайк хватишь сразу, лахло, хауш беш, просмотришь, лахло, и новостью теряться модуется за день. Поэтому стандарт соблюдать, и кидеги ценить свой, шадик дадицха. Информация. Башлам. أصحون هورسون كرينيول هما سيلكيس فوت تعيشر أحدو بابلو إسكاباري أتو كي قدوش سنديو هنا إشي زاشي سبب شيء نشرتنا سو قاش راحون شو قيس مالهم دعيقنا دقواخك цатсё материал шуй бошел сунхацов юқячхана. Я вообще не трогал и удаляющиеся яйца. Я сейчас только узнал, что их можно не удалять, если ставить на беззвучный. Ты так говоришь, как будто я, конечно, очень ведущ в этих вещах, но обновление, еще каждый раз приходит обновление, я никогда порой не успеваю за ними. Ты не представляешь, сколько у меня группы присылают, и каждый причем толдычит. Ну, больше всего убивать. Амину, имабаха, иштмабах. Дугдаш, амину, кисаю, башламу. У меня своя методика, у Хасана Бакаева своя методика, у Амина своя. Если вам нравится у Амина, пожалуйста, делайте, пишите, говорите, вот Амину Иба. Если нравится у меня Хаку Харбах, или проверяйте, делайте выводы. Башла. Слушай, всех троих. Башлам чанш, жмил дваншик, идо Аминин, ваттер шаш, вот саспол нахи, қиета шо бош, что и олш, и мечер дайлатун, алай бош, атзабр шаши, ваттер шаш. Эфире. Ой, прошлый телеграм. Лам Макарин, это по посту, Аязбин, 1858 году. Қиета шо лам там разбирались, ему фетон. Ага, ты не помнишь, что ты это рассказывал у меня в эфире, и ты мне повторно говоришь, а потом меня еще говоришь, я удаляю якобы что-то. Нет, плохо. Ты мне это рассказывал, и мы об этом сообщили всем.
И причем ты можешь просто зайти 3 передачи вперед и послушать себя, и найдешь это. Вот так бывает. Видишь, те люди, которые приходят снова, они думают, о, я сейчас такое скажу, а мы это уже 6 лет обсуждаем. Сундера сихмало. Асам духа бочар. О, юразмаволаш. Если я вам напишу Гина, не обижайтесь. Гина аль-Асьязюй, значит, я это публиковал. Если я промолчал и говорю хороший материал, значит, я это буду публиковать. Прислали материал мне, примерно, чтобы вы понимали. Прислали материал, мне карту Чингисхана прислали. 1710 год. Я говорю, когда был Чингисхан? Ну, ты понял, да? Карта Чингисхана напечатана 1710. Я говорю, нужно в этих моментах, нужно четко указывать. И он говорит, карту Чингисхана скинул, он мне говорит, само собой, кто ссылает. А там, самое интересное, на этой карте Чингисхана, именно на нашей территории большими буквами написано Алания. Вошла. Ошуа болчак. Астахан яши, астатяи, ойлулхуай. Чингисхан, дихультан, туа мухбина, предварительно роши бяхтал дешниш истатяшун, астая и садат шиндина. Просто дюльделилар духш. Слах уз тебе бухш. Да нет, мне, честно сказать, сказки и народные предания мне не Не, интересны. серьезные научные претендовать, я статья. Нет, что претендовать, тем что я после быков по завязанным хворостом, хвостам. И предварителю кайка мобина хайон, угар квартинг масаун, дермак антуэлок, и мухи ночи матвичелокс. Кянцелок антелок. Вы знаете, на самом деле есть не только, я думал, что это только у нас, нет, есть итальянские писатели, точнее путешественники, итальянские, кажется, они в 15 веке, кажется, путешествовали, нет, какой там, в 15-м, во времена Чингисхана, они, говорят, путешествовали и записали, говорят, нарисовали даже, а это официально, серьезное издательство, и он. Они указывают, что ни Тамерлан, ни Чингисхан не были монголоидной расы. Это серьезное научное издание. Они пишут, они были белые европеоидной расы. Я, честно сказать, я ничему не удивляюсь в этом мире. Причем это очень серьезное европейское издание было. Я не удивляюсь таким вещам. А как быть с летописцем Чингисхана, который ему искал жену, у которой лицо должно было быть настолько плоским, лицо, что даже незаметно было, что у нее есть нос, а глаза настолько узкие, чтобы не было понятно, спит она или нет. Нет, он был монголом, понимаешь? Он его просто сделал монголом. И все. Это же написано почти 800 лет назад китайцами. Это тоже неправда. Эти китайцы были европейцы. Они просто ушли, стали тонкоглазыми и все остальное. Ладно, на этой саркастической ноте мы завершаем. Уже 5 утра почти, что уже раскрыто. Гламаз, ящик гламаз, дойтарду. Шун мастан бисхил, асхиздар, принт ирдол. Масера бюздей алехол, гламаз дал обалдал, вая ницхела, этухала. Я постараюсь завтра начать чуть раньше тогда, чтобы мы чуть, как говорится, поговорили. А то сегодня я в 11 начал, обычно 11 олды, нахпарат был. Но пока вы собрались и все остальное. Ибраим, сколько нас сейчас в Ютубе человек, скажи, вот чур Эрдоли. Ибраим, нам цахят, апек, арараву, изош, по Германии, Эрдоинда. Ибраим, походу, за компьютером на клавиатуре заснул, и все. Пошла, ДРС хел, бакамана ДРС хел. Да, был будова, маштак, да, муглакане, дола, кан, дистер духой. Да, Алейкум маршал. Алейкум ассалам. وعليكم السلام. مسيرة عديك يوال وماشا أويل داك قانا قدع продолжите رواية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.